После Египта на очереди, скорее всего, Чечня. Полностью чеченские имена начали исчезать. У нас замещение культурное. Да, в Египте есть оправдание, потому что там живут арабы. Но чеченцы не арабы, им-то можно, это арабам, их имя там и другим. Но чеченцы не арабы, нам это не идет. У нас были свои имена. Я вот, ребята, я встретился, ой, не встретился, а вот по стриму говорил с чеченцами. А там не только чеченцы были, кавказцы были. И они сказали: ребята, нам надо что-то делать. Вот эти арабы нас позорят в Европе. Надо нам собраться и немного их приучить, чтобы они нас не позорили. Вот такое слово слышу. Как вы думаете над этим словом? Арабы, чеченцы, они позорят себя. Чеченцам относить не надо, что арабы что-то делают. Они позорят себя. Чеченцы должны за собой следить. Свои традиции обычаи. Зачем нам арабское что-то за них, против них что-то? Не, они позорят себя. Нам надо просто отделить себя от арабов. От имен, от всего отказаться. И все оставить им. Это все ваше, давайте забирайте. У нас есть свое. Вернуться к своим корням. Арабы нас не позорят себя. Но если мы будем, конечно, им поклоняться, все брать ихнее, конечно, тогда уже понятное дело. Вот они рассказали в Германии. Михаил, в одном городе. прошу тебя включить микрофон, когда ты не разговариваешь. Извини, что перебил, просто у тебя там фоновые шумы дикие. У меня телевизор включен. Так, мэм. Сейчас слышно? Да, елки зеленые. Сейчас. Сейчас чисто? Да, сейчас хорошо слышно. Спасибо, благодарю. И, короче, один чеченец, говорили они на стриме. И они сказали, вот, надоело ему вот этих арабов, потому что, говорит, кидали мусор туда-сюда, не очень-то аккуратность. И там жили два брата чеченца. Два брата чеченца тоже в том районе. И эти немцы подошли к ним, вот их не рассказы послушал просто, это я не видел. И они подошли к этим чеченцам и сказали так: помогите нам. Мы не можем им сказать, потому что если я этому арабу что-нибудь скажу, меня могут арестовать и оштрафовать. Но вы можете, так говорит эти два чеченца, такой порядок навели среди этих арабов. Слава им. Немецкое правительство их принимает, и оно должно решать проблемы. И не чеченцы должны. Чеченцы сами сюда приехали. Но у чеченцев больше прав, чем у немцев коренных, что ли. Нет, чеченцам это все на себя брать. Но чеченцев вы посчитали, немцы могут посчитать. Не надо, торпедами быть чеченцам не надо. Чеченцы не для этого порядок нормальный, торпедами быть. Конечно, если так, каждый будет тобой пользоваться здесь. Миллионы арабов, и что, и среди арабов, курдов, чеченцы порядок, мы сами беженцы здесь. Такие обязанности на себя чеченцам брать не стоит. А за арабов позориться или там, араб, чеченец. Единственное, религия некоторых объединяет, но мне религия уже далека это. И за арабов отвечать, и за них там стыдиться, зачем? Да. Не надо на них, их это бремя чеченцам на себя брать.
Если немец не хочет, пускай жалуется в полицию. И для этого полиция есть. А чеченцы что, эти два брата в полиции работают, что ли? Нет, так не пойдут. Такие вещи не пойдут. Не надо. Такие вещи на себя чеченцам брать не надо. У чеченцев свои проблемы. Да. Но все равно навели порядок они между ними. И еще вот... Нет, ребята, вот вы говорите так. Ну вот я тебе скажу одно слово. Говорит, как они сказали, нам надо в этой Европе, чеченцы говорили, какой-то порядок навести. Говорит, нас позорят арабы. Все вот кавказцы говорили. Нас позорят арабы. Надо что-то сделать, чтобы они нас не позорили. Вот видишь. Это скорее всего, там вы в чате были вот этих исламистнутых, которые ассоциируют там как всех мусульман, как умму, как одну нацию, поэтому да, такие как бы глобальные у них, видимо, проблемы, которые они пытаются таким образом решать, типа там арабы, наши братья мусульмане, короче, нас как исламскую уму позорят, там, вот такая, наверное, тема у них, дебильнутая, извиняюсь за откровенность. Арабы знают, что они позорят кавказцев? Вот мне интересно, они знают, что кавказцев позорят? Они хоть об этом догадываются? Арабы не кавказская раса, никакого Кавказа отношения не имеют. Вот исламская умма, вот да. Я что, за арабов что там должен там? Зачем мне это нужно? Здесь миллионы, что? Вот, принимают их государство, полиция, все есть для этого. Не, Кавказ есть Кавказ, а арабский мир есть арабский мир. Они совсем другие. Нет, это не Кавказ. У Кавказа другие обычаи, другие все другое. Я был на Кавказе. Там совсем другое. Служил с кавказцами. Я не хочу, вот, чтобы подумали, что я унижаюсь, но я очень сильно уважаю кавказский народ. У них как-то своя гордость, своя вот это, даже не могу объяснить. Ребята, я был там у них, там обычаи такие, даже не могу понять, как рассказать вам. Добрый вечер, добрый вечер. Добрый вечер. Я хочу просто пояснить. Дайте я вам скажу, я родом с Азербайджана, я 15 лет уже живу в Израиле. И я вижу разницу. Я как бы, когда только приехал в Израиль, я топил, да, вот за мусульман. Думаю, почему вы оскорбляете, там, обижаете. До тех пор, пока я не понял, кто такие вот эти вот палестинцы, не палестинцы. Это страшные, вот непонятные люди. У них нет ни рода, ни племени. Изначально я злился. Почему? Потому что я всегда выступал за мусульман. Потому что в Азербайджане, как бы, да, я жил. Наши братья, все, я понимал, это Кавказ, там, все такое. Здесь я пришел, увидел совсем другое. Это мне год заняло, чтобы я увидел, что это такое. Совсем другие люди. Не все мусульмане одно и то же. Это я вам 1,000,000,000% говорю. 1,000,000,000%. Не может быть 2 миллиарда мусульман одно и то же. Не может быть. У нас на Кавказе жили достойные люди с достойными адатами, условиями, понятиями. Здесь этого нету. Нету. Поверьте мне.
Я и в России жил, и в Азербайджане жил, и сейчас в Израиле живу. Там, юзер, извини, что перебил, там есть свои как раз-таки адеты, потому что адеты – это арабское слово. У палестинцев есть адеты. Их адеты – это про то, чтобы сношать своих двоюродных сестер, сношать 9-летних девочек, изнасиловать замужних женщин. Вот это арабские адеты как раз у них есть. Просто в нашем понимании это дикость, но у них, их понимание это как раз-таки порядок. Если по-братски, я не это имел в виду. Я имел в виду, что уважение к старшим, младшим, как бы в разговоре как участвовать. Я понимаю. Просто Здесь все это, брат, здесь все это отсутствует. Отсутствует на ноль. На ноль. Большой, младший, старший, нету ничего. Здесь неуважения нету. В общем, балаган здесь, бардак страшный. Я свою голову взял, засунул в карман, все. Я больше не хочу ни в чем участвовать. Честно. Да, мы же должны признать, что это не мусульманское. Мы знаем у мусульман, у арабов какие обычаи, традиции, уважение к старшим. Нету такого у них. Но значит, мы говорим, что на Кавказе мусульмане другие. Значит, на Кавказе мусульмане, они еще следуют своим традициям, обычаям. Ну, потихоньку мы уже шаг за шагом отказываемся. Это надо признать. Почему мы лучше? Потому что мы еще пока на своем держимся. Дорогой мой, я даже тебе оставил обычаи. Вот можно тебе сказать, я сам в мусульманской стране вырос, да, в Азербайджане. Все обычаи знают. Давай оставим эти обычаи. Просто как мужчины себя ведут у нас на Кавказе. Как мужчины себя здесь ведут. Честно, я в шоке. Ничего достойного нету. За 3 рубля готов все продать. За слова не отвечают. Ничего достоинства нету. Мужского нету. Как так работает? Как эта система работает, я не понимаю. Далеко ходить не надо. Если человек не умеет в туалет ходить, о чем можно 30-й, он идет в туалет и уходит оттуда, дальше как он будет? Если он не умеет в туалет ходить, о чем говорить? Я тебе опять говорю. Я вижу, как они ходят. Вот представьте, их дальнейшая жизнь какая. Не умеют в туалет ходить. Животные умеют. Эти не умеют. О чем говорить? Я не хочу, чтобы, как говорят, там мусульмане там позорят, арабы позорят. Не надо чеченцев или там азербайджанцев, даргинцев, другие народы, кабардинцев с арабами. А зачем это мешают? Для чего это смешивают? Для чего? Жили же красиво, да? Вот эти кавказские люди жили красиво. Решили стать арабами. Они в рай хотят. Если чеченцы очень много уже начинают арабские одежды одевать, эти женские платья, трусы уже не носят. Арабские вина там забыли все это, Абу Хурейри там всякие, Абу Ханифами стали. Вот они эти вот будут говорить, что арабы нас позорят. Не. Мне интересно, арабы хоть знают, что они позорят? Это ихняя жизнь. А зачем мы тогда ихнее принимаем, если они позорят? Это все ихнее. Зачем нам на себя брать? Ихний груз тащить. Допустим, я чечен. Зачем мне арабский какой-то груз? Ихний язык учить, ихние имена, ихние традиции быть, ихние истории учить. Зачем мне это нужно? У меня своя история, свои традиции. Брат, я такого же мнения. Вот этого многие не понимают. У меня ничего, что своего родного нету, что мой народ недостоин, чтобы я носил его имя. Красавчик, я такого же мнения. Браво, брат. Ты сказал сейчас истинную правду. Конечно, вот свои традиции, свои адаты есть. Все свои религии. Не религии, вот ладно, религия ислам, хорошо. Ну, смотрите, ребята, 2,5 миллиарда мусульман, да? На всех континентах мира, да? Я извиняюсь. Кто-то на пальме бананы добывает, кто-то там, я не знаю, в море жемчуг добывает. Кто-то сидит в 7-звездочном отеле. Нельзя всех сравнивать в один котел, нельзя сравнивать. Как вы можете сравнивать? Все мы братья. Вот человек, который сидит на пальме, бананы срывает, и который сидит в Джумейре, там, в Дубае, как он может его назвать братом? Скажи мне. Ну да. 6 жен.
Ну, бывает такое. 2,5 миллиарда. Смотри, в одной семье, да, бывает, что 5 братьев, 3 брата даже не ладят между собой, да, воюют между собой. Как могут 2,5 миллиарда между собой назвать друг друга братьями? Я очень извиняюсь, я не мусульманин, но я в это не верю. Но не могут 2,5 миллиарда человек назвать друг друга братьями. Не могут. Это нереально, ребята. Да, это нереально. Элементарные вещи. Как нас обманывают? Можно доверять человеку, который вас обманывает все время? Представьте, как нас обманывают. Нам говорили, вот имя Ибрагим мы сейчас говорили. Что это мусульманское имя? Нет. Это не мусульманское имя. Это арабское имя. Это имя арабское. До Магомеда было имя. До ислама это имя было. Шалам алейхим, израильское приветствие. Салам алейхим, арабское приветствие. Это приветствие было еще до ислама. Это не исламское. Потому что у евреев тоже самое. Они родственные народы. Вот нас потихоньку обманули. Но человек, который обманывает всякими поводами, представьте, вот как нас обманули. И от имен отказались. Думающих, но если их и не будет, все, мы станем уже полностью арабами. Поэтому представьте, возьмите историю русского государства, российского, скажем. Вот при Иване Грозном видели, что есть необходимость потом при Петре сам, потом при Екатерине, многие они приглашали, все были уже, даже в российской армии, все даже, вот когда Кавказскую войну изучаем, все офицеры это иностранцы. Потому что была необходимость, чтобы развиваться, необходимость была. Из цивилизованных стран приглашали людей. Но я не знаю, вот у арабов что мы можем принять? Какую цивилизацию несут арабы? Тем более 7 век. Арабы 7 века что могут нам принести, если современные арабы не умеют в туалет ходить? Вот по этим книжкам 7, 8, 9 века чему мы можем научиться? Если современные арабы не умеют в туалет ходить, культуры общения, неуважения к старшим нету, ничего нету у них. Чему мы можем у них учиться? 5 раз в день поклоняться арабскому камню. Не пойдет, так не пойдет. Есть два мусульманских мира. Не два мусульманских мира. Вот и был вопрос такой. Туда-сюда мусульмане и христиане. Я говорю, ребята, никогда Бог един. И никогда никто, я христианин, но никто не победит. Сколько лет воевали мусульмане с христианами? И кто-то победил? Никто не победил. Бог не даст. Ты, бля, и не тебя, христианам, не дали, бля, в Иерусалиме быть, бля, и мусульманам не дали, и тебя наебали, и других, бля. У меня одно желание, вот ребята, которые здесь сидят, вот честно говорю, да, вот честно я вам говорю, без всякого этого. Просто вот вы заехали бы либо в Палестину, либо в Израиль, увидели бы этих арабов, клянусь всей своей жизнью, клянусь своими 2 детьми, у вас мнение поменяется. Мнение поменяется. Я сам охерел. Я сам охерел от этих людей. Я сейчас просто добавлю к тому, что ты говоришь. Ты говоришь про арабов, которые живут там в своих этих кишлаках, да? Там вообще, в принципе, их окружающая среда, она не очень развитая, да? Подожди. Достаточно посмотреть... Я тебя поправлю, потом ты скажи. Арабов, которые живут в Израиле 2 200
тысяч человек. Я про них не говорю. Я говорю про людей, которые Да, живут... да, я понял, как раз ты говоришь про тех, кто в Газе там. Я хочу Палестины, просто добавить, Палестины и Газа, да. да, я хочу просто добавить, что ситуация не становится ничуть не лучше, когда эти же люди переезжают сюда, в Европу. В Швеции я видел нескольких представителей, да, так называемой Палестины. Это совершенно невменяемые, неадекватные люди. В 100%, них 100%. нету ничего благородного, то есть Красавчик, просто вот, красавчик. да, малейшее спасибо за то, что их приняли, за то, что им дали как бы кровь. Нету в них такого ни благородства, ни благодарности. Это совершенно как бы неуменяемые особи. 100%. Извини, что перебил. Просто надо было вот уточнить, что 100%, от мирной брат. обстановки, от того, что им дают как бы, да, развитую, ну, как бы им дают медицину, дают там жилье, социалку, от этого как бы эти люди магическим образом как-то не становятся какими-то вот... Не станут. Здравствуйте, всем шалом, всем Ибраим, шалом, всем шалом. Толоха училась. Все, да. Я не перебью никого, да, я скажу. Я добавлю что-то. Эти палестинцы у нас в Израиле кушают с наших рук, а потом приходят, нас убивают, кстати. Вот эти палестинцы. Они приходят, сначала у нас работают, рассказывают, вот у меня лично, когда я вот был бригадиром на мостиках, когда вот у меня было 5 хевронов, с хевронов взрослые, бородатые, там все такое, да. Они прям старались, почему? Потому что копейку-то надо домой привезти, там по-любому жена будет ругаться, и такое, детей надо покормить. А потом оказывалось, что кто-то, то ли его сын, то ли он сам возьмет, сядет там за руль, я не знаю, и потом возьмет, собьет здесь просто на остановке людей. Это внутри заложено, там внутри у них что-то другое. Вот эти наши израильские арабы, которые с нами проживают, они, хочешь не хочешь, они, ну, я не скажу, что ментальность нашу взяли, они взяли как, ну, какую-то цивилизацию, они в себя как-то, да, вот уже они привыкли к цивилизации, как бы они более-менее можно назвать цивилизованными людьми. Почему? Потому что они хотят другой жизни, они знают, с чем сравнивать, да. И эти, допустим, да, у них там вот все, у них этих тоже есть с чем сравнивать. Ну, у них они делают свой выбор как бы в сторону вот туда, да, вот этот джихад и все такое. Я не знаю, по какой причине это делать, не дай бог, чтобы я узнал. Я могу предполагать, как бы комментировать за часами, да, на эту тему. По какой причине это делают. Но эти вот арабы, которые проживают вот там, вот ему надо и у нас пожить, ему надо по-другому сделать. Пожить сначала у нас здесь месяц, а потом месяц там пожить, если он там выживет, скажем так. И тогда он будет сравнивать. Ну, если сначала у нас поживет, и потом туда пойдет, там, я не думаю, что потом у него получится с чем-то там сравнивать, потому что он будет, наверное, уже на том свете. Ты в Израиле живешь, не? Я в Израиле живу 33 года. Вот сегодня я сколько новостей смотрел. Вот это покрытие это грузовиков открывает, там пацаны там это с Газы. Не с Газы, а с Палестины, которые приходят на работу. Этими листами покрыли, хотели перевести. Ничего они уже не покрывают. Нет, вот и таких надо сейчас вот прикрывать надо, таких подрядчиков. Все, нету, все. Финита ля комедия, все закончилось. Хватит. Дай бог. Не, я тебе скажу, много приезжают. Да, приезжают, как бы завозят шабахов. Как бы. Но здесь уже, у нас занимается государство уже этим уже чуть по-другому, потому что нет, все уже. Такого не должно быть. Не должно быть ни в коем случае. Пускай такого не было. Пускай их забирают там свои братья египтяне. Пусть молдаване, узбеки, азербайджанцы, пусть все приезжают, только не они. Нет, если вот хевроновские хотят, как бы вот есть вот эти территории, которые там не признаны и так далее, как бы, да, но это Израиль. Для меня это Израиль. Если территории, нет проблем. Берите паспорта, идите в армию. Сначала проходите в армию. Вот в армию сначала проходите. Ну, оставь армию. Не. Ты слышал про случай? Они должны, вот как в Америке дают вот эту присягу, да, вот когда вот получаешь гражданство, даешь присягу, только в таком случае. Вот тогда мы тебя принимаем, как, я не знаю, там, какого-то гражданина, и то я не думаю, что это поможет, как бы, да, это большой риск, да, брать на себя. Ну, если уже на то пошло, то там нужно проводить такую вот прям процедуру, скажем так, да.
Я Так, считаю, ни в коем вообще случае. их не надо сюда пропускать. Я так Я тоже так считаю, но опять же, что сюда пропускать? У нас здесь политическая другая чуть обстановка, да, вот, допустим, я по поводу Хеврона, когда говорю, там, или там, Западный берег и все такое. Там проживают арабы, но это земли, как бы, вот, я лишь считаю, что наши земли. Выгонять их оттуда, там, тот поругается, этот поругается, Европа поругается и так далее. Там я вижу только один вот такой вариант, да, вот еще раз. Или вы хотите, ну, они в любом случае хотят жить здесь и хотят при этом еще нас убивать, понимаешь, в чем дело, как бы, да, ну, и выгнать мы их не можем. Тут тяжелая политическая ситуация. А вот как ее решать, вот я вижу только так. Только так. Или выгонять, не хотите у нас жить, надо, во-первых, признать вот эти территории нам, надо их признать официально, сказать, это наши территории. У вас паспорт хотите? Да, хотим. Нет, не хотим. Пошел отсюда нахрен. Вот у тебя за границей твой брат находится, живет там. Иди вот к своему брату туда улетучивайся нахрен. Владик, подожди. Вот ты в Израиле живешь, правильно? Да? Вот давай скажи, честно скажи. Блаткомитет здесь есть арабский? Ну, конечно, есть. Который побирает доляны с бизнеса людей, правильно? Друзья, Ну, конечно, нет, мы Побирают щас людей? потихоньку перешли на Израиль. Не надо Израиль, дядя, оставь Израиль, дядя. Ну, конечно, выбирают, но это бандитские Арабы тематики, себя это чувствуют здесь... Израильская тема интересна, вот именно Да, там не будем исторические уходить, не моменты, будем. какие-то граничные моменты, вот это, чтобы разъяснительную эту вести. А так, если мы... Да, нет, ну это такое, да. нас Это, по получается. поводу бандитизма и такое, это как бы оно такое. Арабы да. себя чувствуют здесь лояльно, очень как надо. Они арабы здесь живут, и рэкетом чувствуют себя, занимаются, арабы и себя тебе чувствуют как граждане. Те откроют арабы, два бизнеса, проживающие здесь, сразу это тебе граждане. арабы придут, с тебя будут требовать деньги. Понял? Смотри, Два еще раз. ресторана открой, сразу Не арабы будут, у меня лично никто не требовал, ничего не требовал, как бы у меня было кафе 7 лет, у меня ничего никто не требовал. Опять же, кто позволяет, тут У евреи... тебя был один кафе. Не важно. Открой Тут и три. евреи, у евреев тоже приходят к евреям, но это криминальная тематика, это оставит, вот этот разговор, это такой. Тут это криминальный, как бы, криминалитет, У меня как бы, да. хороший вопрос, Лазик, к тебе. Послушай, брат, у меня, вот мы возим тачки, да? Одно место из Техаса мы привозим, когда туда, вот, когда они выходят, как будто у них на лице написано, знаешь, вот они себя так ведут. Я не знаю, если встречался такого человека, как будто он считает, что его дерьмо не пахнет. И вот просто, как будто на лице написано, что вот он смотрит на тебя и ведет себя, как будто ты не человек. И у тебя вот просто без слов. Такое ощущение, да, такое ощущение, как будто ты хочешь ему, как девочке, отпустить такого леща заслуженного. Валентина, здравствуйте. Здравствуйте, Валентина. Здравствуйте. Они У чем-то тебя отличаются. такое ощущение, может, у тебя ощущение такое, если у тебя... Если у тебя... Смотри, я тебе объясню, Дудня, да. Владик, ты пойми, здесь очень много арабов живет, но именно эти какие-то вот просто как будто отроду мрази. Ну, потому что ты сказал отроду. Я не знаю, почему ты говоришь отроду. Откуда ты взял вообще это выражение? Ты меня чувствуешь? У них это самое, ребята, это дети вот здесь посередине сидят, можно спустить их. Дело в том, что есть арабы, они нормально себя ведут, адекватно, да, но вот эти, они какие-то как будто бы другие. Они это самое, тачки, кстати, в Дубай отправляют постоянно. Такие серьезные тачки мы привозим им. Ну, это из-за денег, только они, наверное, себя почувствовали. Для Америки это не бизнес. Потому что, во-первых, арабы, вот эти, конкретно эти арабы, вот когда евреям, когда иногда суют там вот это вот свою избранность и так далее, как бы, да. А кто сует? Кто нам это рассказывает? Нам рассказывают вот эти вот арабы рассказывают вот этим вот русскоговорящим, а эти русскоговорящие рассказывают нам. Ну, в принципе, а кто тут получается избранность? Вот ты только что сейчас подчеркнул, кто себя чувствует избранным. И по какой причине, кстати, да, давай углубляться в ту причину, почему я себя чувствую избранными. Почему они к тебе как к говну относятся? Они, наверное, просто не знали, что ты мусульманин, наверное, да, Дуня? Нет, у них... ЛД, у нас там по комментам, что было. Сейчас мы опять уходим в эти... Немного разные. По комментам у нас бравые муджахиды, как обычно, грозятся за просто позицию
антибудулечество, грозятся вот головками там отрезать. Вот то, что про Дудаева там кто-то говорил, вот эту тему, там дальше продолжения не было случайно. Типа... Вроде нет. Но это достаточно, знаешь, прям такая понятная. Я тоже вот эту тему часто натыкаюсь на то, что ну, типа, почему вот раз мы тут говорим про то, как наш народ как бы был обманут, просто под своим собственным носом ничего не видят. Хотят куда-то на кого-то вину переложить, на Дудаева, на Масхадова, на всех просто вокруг переложить вину. И да, я не говорю, что нет виноватых в этом. Есть идеологи по типу Удугова, который там в 21 веке хотел первым напасть на кафиров, да, вместо того, чтобы заводы строить. Да, есть виновные, но не надо просто вот забывать, что вы, как бы мы, да, как нация чеченская, мы сами все в этом варились, и реально, ну, просто вместо того, чтобы как бы каждый включить свой мозг, прочитать, наконец, этот гребаный Коран, почитать, что там написано про все эти изнасилования, про все эти ужасы, рабство и так далее. Мы сидели и уши развесили, и как бы подавайте нам лапшу, да? То есть мы сами как бы себя должны начать в первую очередь, вместо того, чтобы там перекладывать ответственность, вину на какие-то личности. Человек должен изучать, я с тобой полностью согласен. Я сегодня слышал этот разговор, кстати. Дудаева я считаю очень идеальным человеком. Жаль, что его убили. Дудаев был идеальным человеком. Я Идеальным этот вопрос правителем. задавал юзер, знаешь, я ведь ничего о нем не знаю. Вот даже когда он погиб и как погиб, в течение вот этой войны или после, или до, я сразу говорю, ребята, вот вы чеченцы, я знаете, кого вот встречал, говорю, вот человека, которого какого-то необычного, говорю. Они говорят, кто? Я говорю, Дудаев, говорю. Он так, говорю, интересно рассказывает, и, ну, в смысле, ведет беседу. Он очень адекватный, или мне кажется, или он меня восхищает своей манерой общения. Они говорят, это был очень порядочный человек. Вот кого не встречу. Шикарный человек. С большим мировоззрением, с большим видением мира, с большим видением политики. Дудаев очень воспитанный человек был. Жаль, что потеряли такого человека. Очень В том-то и проблема, понимаете. Я сегодня слышал, кстати, да, Ибрахим, вот, ЛД, я сегодня слышал этот разговор по поводу чеченца, когда вот так выражались. У них претензии чуть по-другому, как бы, да. Он говорит, почему, говорит, в конце концов, говорит, якобы, да, вот начал вот эту пропаганду вот этого вот джихада и все такое, как бы. А там были какие-то высказывания. У них так это, я знаю, кто-то говорил просто, сегодня даже сидел, ну, я на работе был, я не смог подключиться, но я слушал где-то часа 2 вот так. Вот эти вот все претензии. Это, в принципе, это те же ребята, которые здесь сидят, как бы, да, Ибрахим. У них конкретно к нему была претензия, то, что он в конце концов, как бы, да, он пропаганду вел, да, того же вот этого вот радикального ислама, который уже находился. Да, но это полная ложь, да, потому что никакой полной пропаганды этого никто там не вел. Это полная ложь. Вот этот, кто это говорит, да, кто это говорит, один из тех, кто это говорит, его власти страны, где он проживает, они спасли от того, чтобы уехать в Сирию, в ИГИЛ воевать, понимаешь? А другой тоже изначально там Варахматуллахи, там Баракату, саламами заходил, да, пока не понял вот эту вот тему, что это за тема. Поэтому я здесь
говорю, с себя начинайте сначала этим людям. Пока там... Ну, это дела семейные, вы сами там разберетесь. Я вообще по этому... Так, я просто я слышал этот разговор. Вот эти идеологи, они хотят спрятаться за спинами Дудаева, Масхадова, типа они там говорили шариат, исламская. Я говорю, не. Они религии не разбирались, они идеологами этой религии не были. Это были совершенно светские люди. Дуда приехал в 90-м году, я первый раз его увидел. 46 лет он, представьте, прожил в России. Последние 6 лет он прожил в Чечне. Религию он вообще не разбирался. То же самое, Масхадов. Они джихад не проповедовали. Вот эти идеологи, которые проповедовали джихад, они хотят спрятать за спинами Масхадова, Дудаева. Вот представьте, светский человек, как я говорю, в костюме приехал в Чечню, а в Чечне атмосфера вообще другая. Везде муллы всякие, агентура засланная с Иордании, со всех стран, муллы, спецслужбисты все. Вот приезжает человек один, представьте, вот этой кашей он варится, хотя он это все видит. Близкий человек, который знал Дудаева, это он все рассказывал, он не знал, что делать. На кого положиться? Везде стукачи эти всякие, и проповедники всякие. Вот. Человек, который с ним близко имел ответ, все рассказывал. Говорит, до того, что вот так получится, что чеченский народ до такой оболваненный. Вот эти люди сейчас сегодня тоже рассказывают. Люди, которые отправляли чеченцев в Сирию, проповедовали после Первой войны джихад. Вот они, конечно, будут сегодня искать себе оправдание, прячут за их спинами. Они не были проповедники ислама. Это не религиозные деятели, совершенно светские люди. Просто оказались в это время, в этой среде, в этой атмосфере. Ну, понятно, что как бы тут легко как бы какую-то вину на кого-то... Дудаев был обычным мусульманином, да, вот среднестатистическим, какими были чеченцы на тот момент. А вот эти всякие там через Яндарби вот к нему пробросы пытались делать, когда уже вот эта тема появилась, там, исламистов и так далее. Вот Хорошо, дорогой мой, 300 тысяч чеченцев, когда убили, в том числе мирных людей, женщин, детей, стариков, ты на кого это возлагаешь? Я мысль до конца не довел, я доскажу, что я... Да, доведи, пожалуйста. И скажи, просто ответь на мой вопрос. Я сначала мысль свою докончу, я вообще не понял. Да, скажи, дорогой. Что-то объяснить сначала, у нас получился бардак здесь. Я просто хочу объяснить, что Дудаев это обычный мусульманин, такой традиционного типа, да, который вот от папы и мамы ему досталось это. И все, в остальном его там политика, государство, связанное с государством, это никакого отношения к его этим не имеет. Да, там во время войны, когда опять-таки это надо изучать, через кого это пытались там, да, вот эту тему прогнать. Вообще его с самого начала пытались троллить. Вот именно на эту исламистскую тему его перевести на эти рельсы. Но он не пошел туда. А теперь, кто вот его пытался тогда перевести на эти рельсы, они его задним числом, представь, вот сейчас пытаются еще и вот запачкать, да, вот этой темы. То есть исламиста и так далее. Абсолютно у него человек, он, типа говорят, он ездил в хадж, короче, там камень, вот этот, там круги эти делал какие-то. Ну, он в Израиль много, я это уже повторял, раньше говорил, да, он в Израиль приезжают разные политики, и, например, с целью, скажем так, уважения там и так далее, там могут где-то у стены плача постоять тоже, да, там, что-то это написать, положить туда среди этих камней. То есть это не тема вообще для того, чтобы там Дудаеву приписывать из-за того, что он в хадж куда-то. Он ездил туда именно по политической вот такой, по теме договориться там с арабскими государствами, если это получится. Но у него не получилось. То есть вот это приписывание ему
этой темы, это ни в какие рамки не лезет. Просто Понятно. кто вот его троллить пытается, вот это вот самый приход всей вот этой ситуации. Те, кто его троллит, пытается сейчас в этой теме троллить, какой-то казак недотепанный из Асиновки в Чеченской республике, который проживал, когда они вот этой всей сунжинской казахской темой, короче, доносы писали Ельцину, типа, короче, замочите чеченцев и нас, казаков, короче, к России присоедините. Вот этот потом с ним какой-то, которого в ИГИЛ чуть не потащили, ну, он, понятно, у него там это самое психологическое свое переживание, короче, его я понимаю, как не совсем серьезно, скажем так, когда он об этом говорит, отношусь. Но кто-то вот подстрекает это постоянно, там сзади толкает. Ибраим, можно пару слов? Добрый вечер всем, маршал Гумасар. Можно, Машу. Алло, слышно, да? Ибраим, у меня вот давно такой вопрос, ну, к тебе и ко всем остальным. Я вообще, можно сказать, с самых истоков слушаю здесь все время. Если не впрямую, то в записи. Вот сейчас я вот слышу частенько вот эта вот тема Дудаева возникает. Одни его хвалят, другие ругают. Вот здесь ветеран, бывалый человек, уважаемый, респект ему. Он, ну, так в уважительной форме говорит о Дудаеве. И многие другие говорят, даже люди, которые вот эти наши еврейские друзья, очень положительно отзываются. Но вот есть именно вот на этой площадке есть два таких человека, которым вы любезно предоставляете площадку, а потом они идут в другой эфир, ну там, я понимаю, когда есть какая-то критика, такая конструктивная критика, и всех есть в чем покритиковать, но когда откровенно оскорбляют вот эти вот два ублюдка, вот этого я не понимаю, почему и ты, и Вендетта терпите этих людей здесь. Не, ну ублюдки не надо, не совсем вот правильно говорить ублюдки, как мамы там, да, задевать тоже нехорошо. Ну, я а знаю, как, когда человек откровенно... Я тоже не буду лицемером, как бы, да, я захожу к этому человеку тоже, я сижу у него в эфире. Опять же, я же сказал, я мог не согласиться, как бы, но я сегодня, вот я еврей, допустим, да, но я чуть увлекаюсь, там, это... Извини, Ибраим, это тебе был вопрос, да? Ну, всем был вопрос или только Ибраим? Лазар, минуту, Лазик. Подожди. Да, все, я помолчу, как бы, это просто ублюдок, это как бы такое, да. Когда человек критикует, я ничего не говорю. Когда человек критикует, это понятно. Но когда говорит, раком стоит, каждому дает, вот такие вещи. Не было такого. Я сегодня слушал, я 2 часа этот эфир слушал. Я слышал, я был в эфире. Да там, смотри, дальше даже можешь не говорить. Я похуже этого слышал, что он говорит. Поэтому вот сейчас буквально полчаса, час, сколько там, минут 40 назад сюда заходил Зеро. Тоже наш, как бы, это сам единомышленник. Он жестко наехал на Дунядара. То есть Дунyaдар там где-то в каких-то группах что-то сказал. Ребята, вот... Ну, ребята, смотрите, ребята, тут у нас ситуация такая. Вот ты когда сюда заходишь на площадку, да, вот сюда, потом у нас есть Маршу канал. Кстати, Маршу это еще более подчеркнуто, да, Маршу, значит, свобода. То есть свобода слова, там, свобода высказать мнение. Вот он зашел когда сюда на Маршу, пожалуйста, ты можешь здесь говорить, если ты соблюдаешь нормально культуру там общения и можешь здесь дискутировать. Где ты там где-то на каких-то площадках что-то говоришь, мы не можем за это как бы нести ответственность, да, тут за кого-то. Можно вопрос? Вы ответственность не обязательно нести. Просто зачем им предоставлять площадку? Не, ребята, я знаю, где Дунyaдар сидит. Предоставлять, потому что мы... Ребята, я знаю, где Дунyaдар сидит, я хочу подняться там, где он сидит. Я не про Дунyaдар, извините, это сейчас чуть-чуть другое, да, я просто на нем пример привел. То, что здесь было, да, там неправильно это было.
И я просто вот что хочу сказать. Вот здесь заходит человек, он общается, вот здесь высказывает свои претензии, мнения, и мы вот здесь и сейчас будем обсуждать. Давай подискутируем, зайди. Задом ты, не задом, вот так стоишь, сяк стоишь. Это каждый там, что говорит, он сам за свои слова несет как бы. Потом сюда какой-то игиловец заходит, я вообще знать его не знаю, кто он. Он может тоже здесь нежно поговорить с нами, выйти, потом зайти в свою игиловскую группу и против нас какие-то террористические акты обговаривать. То есть мы не можем вот это все тут пресекать кого-то, преследовать под его этим, под подушкой, под одеялом, чем он занимается, смотреть. Вот здесь и сейчас мы можем нормально общаться. И все. Хорошо, тогда может понятно, быть, он мне, нет, понятно, тебе может быть понятно, мне непонятно. Скажи, пожалуйста, зачем так уверенно и адекватным голосом мои слова переворачивая слово раком поставил? Ты при чем тут? Я вообще не о тебе говорю, я говорю о двух других чеченцах. Ты мне вообще по барабану. Так, Я думал, это не о тебе тема была. просто Это сказал, не о тебе. Я просто... Пример подал. Я на тебе привел пример, да, просто как сюда это Зеру, наш друг. Они мои кстати, слова тоже вот так он переворачивают. Вот Он Леон зашел, бегает. и ты как-то видел, я и его, и тебя, мне пришлось обоих отсюда Это было- спустить, чтобы тормознуть вот это, да, чтобы эту дискуссию неконструктивную, скажем, такую, ненормальную, чтобы прекратить. Салам, маршал Душегохчу. Пилигрим, можно спросить, о ком идет речь, интересно? Да запросто. Это есть вот этот вот лауреат, он же Саляф, он же Нахчо, которого вы тут на ура встречаете, и Крикс Раун. Вы только меня туда не надо вмешивать. Все, извините. Я лично именно этих двух персон не считаю вообще за людьми. Потому что то, что этот Саляф вчера в чате украинцу говорил про Дудаева, на самом деле он сам такой. Понимаешь? Вот я о чем и говорю, Хамил шяшел и окчуя шяц украинцик Джавар цуцаю стигала басаю и он один цуцаяш. Вот. Ибраим, можно одно слово сказать? Ибраим, можно слово сказать? Я знаю, что Дюньятар нормальный пацан. Он адекватный. Он очень адекватный. У нас, подожди сейчас, если ты опять про Дунядар, так, я тебя пока спущу, минутку, друг, извини, у нас про Дунядара темы нету здесь. И я вот это, насчет Дудаева, у нас Дудаев не пророк, и не бог, и не какой-то святой. Да, этот человек, там, кто-то на него может, что мне, на моего отца, на мою мать по 10 раз некоторые матерились. И я после этого с ними пытался найти общий язык, понимаете? То есть, там, если... Я понял тебя. Да, кто-то, если что-то там говорит, нужно... Вот здесь, когда он придет, это аккуратно разложить можно по полочкам и объяснить, что происходит. Вот что я и попытался сделать, да? То есть специально давайте тогда эту персону Дудаева, о ней поговорим. Какой он? Ибраим, я понимаю, что у человека, вот, например, Джавар, да, суни агент, хиет ярас, шуайтин, хиетар, ясун, это понятно. Но сидеть и говорить украинцу, что Джахар был пидорасом, это ненормально. Хиет я. Йой, вожу цяцуэл. Ты что говоришь, Бог? Йо, да? Хокон ичкери Джагари, цавьезер, надолж мадаци дом, обосновать да мадезиши камел. Гон, унижает, оскорбляет, твоица, он один, васун, данный дитя, ну, почва, масиктус, да? Ца персон, что почва, да? И шайбетан дола цадалуш.
Да, Джахар, он умает, он не дойдут, без Джахар вообще нахрен, если на то пошло. Просто замкнуться один, и что, давай теперь, и шариатский суд, что он преследователь. Я не понимаю. Вот сюда зашел ты, кто-то зашел, я повторяю свое мнение, да? Вот сюда у меня на площадке зашел какой-то человек, нормально ведет он, я не знаю его вообще, кто он. Я его знать не знаю. Если мы нормально ведем диалог, дискуссию, общаемся, все, тема закрыта. Он здесь может общаться. Да, идея цаю массера, но соцакията гудугайон. Ладно, арабизация, бусул пачалк, хил цаюш, шариат хил цаюш, цуна хил пейд бацуин, понятно. Ой, нохчи дубош, и дох камелдеш, бюра, цена зудриш, цанчуа зудрш, цею акуряца сок, чуюш, цаю, и юлила бюра, цена юч. Лицемерие, да, Ибраим. Хиетсо, Мурат, инсудирду цунага, дукана. Хиетсо, дукана, бо. Цану, да, умадать, там много есть. Да, много есть людей, которые вообще не соответствуют. Да, ну не проблема, да. Я я когда они матерятся, когда они этим занимаются, я от них ухожу вообще из их стримов. Полный рост, но маит, цаума маит, со свободно усайн лугди дубош. От себя говори. Ну, нох, ой, нохчал яхил диеш дубош, камелш диеш бюра ценаюч, иштрюш дати нохчал. Да, видите, щупать. Давайте, если хотите, эту тему откроем и будем здесь говорить, что такое нохчал. Что нохчал — это не вседозволенность, не мат, не вести себя так. Пожалуйста, об этом можем говорить. Правильно, это не замечание. Машол, приветствую. Машол. Я хотел замечание. Подожди, пожалуйста, Савош. Нахрен, Дудаев, нахрен, мне моя мать, отец дороже. Это нормальному, здравому человеку понятно, что мать, отец дороже. Нахрен, маала? Жахаран, маалиш нахрен. Ему тоже по-своему мозги вкрутили, шариат, малиат, ардирду, важдирду, богш. Я против этого. Если вы будете... вообще-то никто ничего там не вкрутил. Как раз таки после того, как он погиб, только тогда у них получилось вот эту вот тему протащить там. Пока он был, вот этой темы там не было. И тот, кто протаскивал эту тему, вот его должен троллить вот этот, кого вы говорите там у себя в эфирах, про Джахара говорит, вот его должен троллить постоянно, и о нем... Кто о Джахаре плохие вещи говорит, он из себя ничего не представляет. Об этих идеологов, которые состояли в партии исламского возрождения со времен Советского Союза, встречались в Астрахани, кто там создавал исламский порядок, о вот этих вот говнюках нужно говорить, как есть. Вот это рассказывать. Ибраим, можно пару слов сказать? Опять? Ибраим. Можно. Хажан, они там критикуют, не критикуют, а просто матерят Дудаева, это ладно, ты мне объяснил. Но они здесь, как вот предыдущий спикер сказал, вроде бы единомышленники, потом они на той площадке говорят, что Хакучах говоришь, вы, кто здесь, все спикеры, которые здесь есть, говорят. Они чисто ради власти, ради возможности. Вообще, и что теперь? Пускай говорит. Кто хочет, пусть говорит. Ладно, пусть нам говорит. не интересно какие-то там болтология. У нас есть проблема, да, вот в нашем народе, что происходит. Что у нас нужно информационно просвещать там общество. У нас не вот эти, которые здесь, вот ты на какой-то теме, да, вот ты
скажем так, сфокусирован, там у тебя есть какая-то цель, ты к ней идешь, и тут вот эти сопутствующие какие-то появляются, которые, я не знаю, во все тяжкие куда-то бросаются. Ну, пускай они где-то Да, там но они же болтаются. где-то дискриминируют, там у них тоже появляются слушатели, как бы последователи, дискриминация идет каких-то. Ну, К вам же пускай опять идет, же доверие пускай пропадает. Да, что ты... Ну хорошо, я понял, дал мадат, все, ладно, я получил ответы на вопрос. Баркал. Да, я тоже удивился вчера. Давайте разъясним, да, всем, друзья, я сейчас тебе дам Да. слово. Я сейчас буквально выскажусь. Вот смотрите, у нас тут тема, да, вот такая. Вот наши там единомышленники, там у нас есть целая партия, скажем так, да, которая на основе демократии, вот как Чеченская демократическая партия, да, там наши соратники, там, единомышленники и так далее. У нас есть четкая цель. Вот это то, что болезнь в нашем народе, который используют через идеологии, да, вот это разъяснить, что такое эти идеологии, что за этим стоит. И как бы общество вокруг общенациональной вот этой идеи, интересов, там, скажем так, возродить национальное самосознание. Вот такой вот у нас интерес. А тут, походу, какие-то разные люди тоже как бы в тему. Вот здесь есть некоторые женщины, там вообще такой мат, я от последнего русского сапожника не видел. То есть в общественную публику какую-то, на общественную площадку зайти и вот так материться, да, тем более девушка, там, женщина моей национальности, я вот это в своей жизни не видел, чтобы вот так женщина выражалась, да. Я не знаю, я, конечно, по каким-то, скажем так, непристойным местам я мало в своей жизни болтался, да, там, тем более в чеченской какой-то среде. Может быть, да, такие были где-то. Но вот то, что я здесь и сейчас вот увидел, это для меня вообще шок. Вот это, короче, перемат, короче, что тут происходит. И тем не менее, что теперь, что вы хотите, чтобы мы здесь занимались полицией нравов, что ли? Этот Ну, есть чувак- такие люди, есть. У нас не такие цели. Я, наоборот, вот всегда на наших площадках призываю, не материтесь, не развращайте общество, наоборот, не приучайте, не задавайте тон, тем более взрослых людей каких-то, да, там. Мы, наоборот, должны формировать свое общество как бы в правильном, в культурном вот таком русле. Все, я, короче, передаю микрофон. Ибраим, один Да, вопрос. Ибрахим. Сейчас я вот тут- этот давно хотел высказаться, да, говорить. Да, это вот этот чувак вчера вот Нохчу, это великую фитну какую-то сделал, да, я как понял, или что вчера было, это происходило? Ваш товарищ не в вроде курсе, бы. Я не в курсе. Наш товарищ, я не знаю, о ком речь идет. О каком Ну, нашем который товарище. поносил Дудаева. Его, кстати, эти- дружок тоже эти- сейчас ведет. Смотрите, эти товарищи, они как бы, да, с нашего народа они, да, и в каких-то моментах мы пересекаемся, да, вот, скажем так, когда комментируем здесь или информационное какое-то дело ведем, или кто-то прикалывается, там, по джамшута может покосить и так далее, да, там мы, короче, в каких-то этих пересекаемся. Но мы тут не должны быть, короче, я не знаю, на одном станке сделаны. То есть у этих там людей дальше уже свой какой-то путь. Вот эти, о ком вы говорите, они вообще свободные художники, вообще никому никакого отношения, ни договорные, ни с кем не согласованно, ничего не ведут. Поэтому как бы тут непонятно, да, то, что вы пытаетесь все перемешать. Ваши, не ваши. На каждую Какие голову ваши? есть свои подписчики, скажем так, да. У него там свои подписчики, здесь люди как бы свою тему, ну, как бы говорят. Ибраим вообще за него не отвечает. Этот человек свободный, он
он, как и мы все здесь, заходит, выходит Да, у себя. Но я лично, мое мнение, этого человека я давно знаю своим голосом, который с первых дней, когда он заходил в наш чат. Но мое мнение насчет этого, этот человек первоначально дискредитирует чеченских демократов целенаправленно. Я почему засомневался? Я У него вроде голос как у тоже свое формата. тогда выскажусь. Я тогда тоже выскажу свое мнение, да, насчет вот этого человека. Для меня этот человек очень даже талантливый человек, да, который Там грамотный. IQ там который- пипец какой, Ибрahim, я извините, что тебя перебил, там IQ, IQ там, дай бог то есть- каждому, кстати, да. Со своим потенциалом он бы мог бы очень многого. Ну вот у него своя какая-то, свой какой-то вот такой вот путь, своя какая-то деятельность, и ну пускай будет. Кто Ну, тут элементарно можно просто как ему объяснить. Смотри, еще раз, Ибрahim, честно, вот я к тебе лично, да, вот хочу обратиться, Ибрahim. Я вижу, что ты вот и тебя это очень сильно задевает, эта тема, да, вот конкретно. И почему вообще к Ибрahimу приходит, как бы, и предъявляет ему за это претензии? Я не понимаю вообще, честно. Я это вообще не понимаю, как бы, в чем дело. Почему Ибрагиму, там, Вендетти, он на Вендетте сидел. Не, там, я его часто видел. Не, секундочку, да, я донесу мысль, секундочку. Я вообще не вижу вообще никакой связи, скажем так, да. Там связь одна, там связь против вот этого радикального ислама, который убивает этот народ. Его народ, Ибрагима народ, как бы, там, вот всех людей, присутствующих здесь. А то, как он это видит политически, как бы, это вообще другая тема. Политически вы можете быть не согласны, вот как я это вижу, да. Все могут быть не согласны, да. Но самое главное, что вы соглашаетесь с одной темой, что вот вас убивает конкретно радикальный ислам и убивает вас Россия. Все. А почему, по какой причине, тут надо уже эту тему поднимать, как бы, и объяснять друг другу. Все, точка. Но то, что он сейчас вот сегодня он нес, как бы, честно, мне лично, у меня был какой-то испанский стыд, я не знаю, почему он у меня был, как бы, но он у меня был. Испанский стыд за то, что он говорил сегодня, допустим. Да, он и вот и говорил второй, да, человек, не буду говорить, много чего вы уже сказали, вы уже, ну, все понимают, что он. Но неважно. Тут за него конкретно, как бы, ну, не знаю почему, он мне не должен был, ну, как вообще это было, присутствие стыдно, он у меня был такой. А так конкретно есть идеи, не идей, а есть соглашения, основные соглашения в том, что убивает чеченский народ. Это радикальный ислам, который пришел туда, в Чечню. Джахар его принес, не Джахар его принес, кто бы его туда не принес, как бы, да. Факт то, что сегодня, вот 21 век, нету ни того, нету ни этого, нет ни третьего, как бы никого нету. Не, как Есть раз люди- таки об этой теме, вот я тебя чуть-чуть перебил, Лазик. Как раз таки об этой теме, вот я и хотел сегодня говорить, да, кто это принес, чтобы мы разбирались, потому что вот вчера мы смотрели буквально новое интервью, такой есть персонаж Халимов, тоже чеченец, который вот и является одним из тех, кто принес вот это дело. И он вот вчера вот давал интервью. Там они сейчас тоже засуетились, импровизируют, пытаются вот это все запутать, перемешать. И он вообще хитро там себя ведет. Так, я сейчас вернусь. Ну, все по-хорошему, все как бы. Я Так, имею в виду то, что я здесь секунду, люди Лазер, с разными Лазик, политическим мнением. Лазик, как бы. одну минуту, Лазик. Хорошо, Можно я тебе перебью, отвечу, почему конечно. обращаюсь именно к Ибрагиму. Я обратился не конкретно к Ибрагиму, просто потому что он основной спикер здесь. Это мусульманин. Вот и к Вендетте этот же вопрос. Я обращался ко всем, кто здесь говорит, в том числе и к ветерану. Вы все кафиры, наджасы, многобожники, тут немного будете сидеть и чеченские, кафирские темы поднимать. Иншаллах, вы все будете платить жизнью по 9 суре 29 аята. Мы вас захватим в плен и ваши половые органы будем секирить, чтобы вот вы короче, не имели вожделения к мусульманским женщинам. Иншаллах, по 24 суре 31 аята секирит будет ваши половые органы нахрен.
они вам нахрен не нужны, потому что вы будете смотреть на мусульманских женщин вашими грязными кафирскими глазами. Иншаллах, недолго вам осталось всем. Все, у меня вожделение, все пропало. Ибраим, ты говорил насчет партию Чуро. Партия отталкивается, основу берет Конституцию 92 года, 12 марта. Это вопрос был? Да. Еще раз повтори, как ты... Ты говорил партия, вот буквально там 3-4-5 минут назад, ты говорил, у нас есть партия, как бы, если правильно услышал. Эта партия, она берет за основу демократическое, светское, правовое государство. Правильно? Конституцию берете за основу, правильно? Конечно, партия не имеет права противоречить Конституции нашего государства. Да, у нас есть отдельно устав есть. Устав прописанный, то есть то, чем может заниматься каждый партиец. А так все основано, конечно, на государстве. Там в уставе так и прописано, что каждый член партии, он обязан следовать главному закону государства, то есть Конституции. Вопросов нет тогда. Саляму алейкум варахматуллах. Кабу Билал. Если даже нас двое, мы на Швамбаль бин Хамбале, но у нас жамаат, давай этих кафиров нагнем тут. Ради Аллаха. Ты за 20% не забывай, как бы, по поводу кафира. Ведущий, а что вам нравится эти оскорбления? Этого человека оскорбления нравятся, да, когда он говорит так на вас? Я вот такого, короче, кто нашу религию будут оскорблять, я с тобой, мы муджахиды. Он, наоборот, он пытается как бы к исламу привести людей. Да. Я вот ему кафир, все можно. Мне сразу захотелось мусульманином стать, как бы, да, чтобы не было проблем. Короче, вы к нему как к умалишенному относитесь, да, все прощаете? Нет, ни в коем случае, нет. Что ж прощаем, наоборот, боимся его. Нет, Ты что говоришь? Наш пророк был умалишенным? Мы к нему относимся, наоборот, как к врачу умалишенных. Да. Ну, с уважением, как бы, или к профессору, можно так сказать. А вот я лично, я вижу, что человек правду говорит. И как бы я побаиваться вот начинаю, у меня такой для меня он как пророк получается. 20% все равно надо. Не, вот смотрите, любая идеология, все что угодно, да, там критика, это все нормально. Ненормально, когда включается мат, оскорбление, то есть вот такая вот уже, скажем так, ненормальная тема, да? Вот это уже не приветствуется. Ибрагим, а ты сам мусульманин, да? Вопрос тебе, ты мусульманин? Ибрагим, согласен, они там не брезгуют ничем. Я 72%. 72, понятно. 172 муджахид Аллаха. Тогда я понимаю, почему ты молчишь. А Мурат кто будет? Мурат этот? Тоже так? Конечно. Я 100%. Мусульманин. Я 100% мусульманин. Все, что... Мурат, а что если 100%, что ты не газуешь тогда на него? Почему оставляешь? 100% мусульмане делают то, что им выгодно. Да. Это вообще хитрая позиция. Да, пророк сказал. Кто делает то, что не выгодно? Я сейчас приведу тебе. Я тебе сейчас человек же делает для себя. Можно секундочку? Нет, пророк так делал. Пророк Мухаммад так делал. Когда ему выгодно, да, он брал помощь у мушриков, не мусульман. Он так делал. Вот он попросил помощи у мушрика. Мушрик сказал, если кто-нибудь его тронет, то он со мной будет делать. А когда у Мухаммада уже были силы, он сказал, нахрен мне ваша помощь не нужна. Вот, Абу, секундочку, Абу, извини, пожалуйста, секундочку. Вот я вот иудей, я кафир, да, вот пришел ко мне вендетта.
Он говорит, послушай, ты, говорит, мне джизу должен платить, говорит. Мне, Я говорю, сколько? Мне не интересно. Мне христианство интересно. Христианство интересно. И друг христианин тоже ему дал деньги. Так я говорю, сколько? За Иисуса хочу поговорить. Он говорит, 80, подожди секундочку. Давай сделай тобу, шахаду сделай по-христиански. Давай. Во имя овца, сыра и свинага уха, и святаго под Эфайлом узмаги. Амон, повторяй за мной, сейчас тебя заведу. Тебе не интересно, что он мне джизу взял, как мусульманин? Что тебе не интересно? Он пришел, говорит, это правильно было, как бы, с его стороны? Неинтересно. В смысле, неинтересно, потому что он мусульманин? Нет, вообще не интересно, что связано с тобой. Вот, Алиханчик, ты скажи, Алиханчик, что скажешь? Ай, Абу, это общество педиков, здесь мусульман нет, выходи отсюда. Это педики. Абу, поцелуй. Рот свой закрой, Так, это что за выпад? Это такой... Это педики, чеченоговорящие педики. Педиком был наш пророк Мухаммад, альхамдулилля. Это мои племенники. Это мой баран, которого сегодня в этот праздник зарезали. Это наш байрам. Подожди. Так ты, который зашел, ты можешь смотреть на безбородых мальчиков, когда общаешься или контактируешь с ними? Это что за вопрос? Я не понял уже вопрос твой. Ну, прямой вопрос. Тебе дозволено общаться с безбородыми мальчиками, смотреть им в лицо? А с какой целью ты интересуешься? Без вожделения тоже нельзя. Не, вот который зашел, он обвинил, как бы просто накинул, да, вот этот ярлык. А я ему хочу теперь он, наверное, от злости. что... Он, наверное, от злости. Злой, наверное, на вас. Но как раз таки он это неправильно адресовал. Вот я тебе про него историю расскажу, Абу. Абу, послушай, я знаю этого Алихана. Он говорит, если, говорит, моя мама, говорит, будет болеть, говорит, вот жестко болеть, и дай бог его матери здоровья, я никому плохого не желаю, дай бог, чтобы его мама жила долго и счастливо. Вот теперь что, говорит, моя мама будет болеть, говорит, и если я узнаю, что это лекарство придумал еврей, пускай, говорит, моя мама умрет, говорит, это нормально вообще, это по исламу? Я не знаю, по исламу вообще, по-человечески. Я смотрю на это по-человечески. Это нормально? Смотри, когда мусульманин так выражается, это правильно? Когда еврей, если придумал, образно говоря, лекарство, он же по воле Бога это сделал. С дозволения Бога. Лазар, это называется стопроцентный дебил. Все. Нет, я хотел просто... пускай Абу скажет, не надо, не подсказывайте, как бы, кто это. Он, Абу, ты скажи. Да. Проблем нет уже в этом. Кто бы, хоть пусть гей придумает, какая разница. Все, а вот он говорит, пускай моя мама говорит, если она не запрещенная, проблем нет уже никаких. Так, халяльная ты имеешь в виду? Халяльная? Ну, если там никакого наджаза нету, например. Я, например, своим детям прививки не делаю, например, потому что они нехорошая вещь. Вы делаете прививки? Ну, это ты принимаешь такое решение. Почему? Потому что ты не веришь, как бы, у тебя теория конспирации. Не, не то, что веришь. А тут мама лежит в больнице, как бы, не дай бог, да, вот, опять же, я подчеркиваю, не дай бог, чтобы мама жила, вот, чтобы такой сын ее придурок, как бы, да, где-то в другом месте находился далеко от нее. Это другой разговор. А вот он говорит вот так вот, и при этом он говорит, потому что я мусульманин, как бы, да, вот, я не могу вот терпеть, что вот там евреи там вытворяют с мусульманами такое. И пускай моя мама лучше умрет, чем я лекарство возьму, как бы, своей маме дам. Это кто он после этого, мусульманин, кто он? Или, дай ему определение. Но это же это изречение же не выводит его из ислама. От того, что а куда оно его приводит, это изречение? Оставь выводит. Есть в Париже для голубых. Да, если ты даже заднеприводный полностью, ты не выходишь из лона ислама. Да. Да? Вот дебил вернулся, кстати. Давай, говори. Это хуебет-то рот свой ебучий закрой. Хорошо, говори. Хорошо. Только не матерись, тебе нельзя. Нельзя не матерись. Рот свой закрой, только не матерись. Все, сквернословие аят из Корана Камасутры. Сквернословие аят из Корана Камасутры. Я твой рот ебал. Я тебе делаю замечание. Кафир тебе делает замечание.
гандон, блядь. Веди себя как мусульманин. Рот свой Как закрой. мусульманин себя веди. Ой, блин, сидите из нашего Какой ты брата. муджахид, бич ты, Как? блядь. Бич. Я тебе выношу такфир. Какой ты чеченец, Я тебя такфирю. блядь, ни чести, ничего нету у тебя. Такфирю Гандон тебя ты, я, такфирю тебя. Все. пидор грузинский ты, Кафир блядь. ты, блядь. Абой, здесь нету чеченцев, Ну, вот это щас- вот чеченоговорящие грузинские христиане. Первым пидором. Ты рот свой закрой, Подожди, пидорас кто конченый. это грузин? Ты, Ибрагим, ты тоже чисто, ты чисто... Подожди, аузубиля. Ты что это на грузинов наезжаешь? Ты Я не понял. грузин, лично грузинский чеченец Ну, ты. И мы к грузины- чеченцам никакого Подожди, отношения мы не имеем. чеченцы, мы чеченцы, грузины. Ты никакой не чеченец, Мы ты никакой кавказцы. не чеченец. Смотри, мы грузины, чеченцы, мы кавказцы, Ты мы к братья, Кавказу мы и чеченцам никакого генетически отношения не близкие. имеешь. Мы генетически близкие. Ты кто Какой такой вообще? генетический? Ты генетический еврей, блядь. Генетику, Алло. блядь, вспомнил. Я ничего Лазик, теперь, а я если твою еврей. породу Ты выебу, кто? еще раз мою мать тронешь, Ты понял? Я твою маму, ты свою маму Лазик, обижаешь. Лазик, Гандон подожди, ты подожди. Ты говно про свою маму говоришь. Лазик, подожди. Подождите все, успокойтесь, я его вышвырнул. Что это за мурло, извиняюсь? Это Мурло, ты правильно сказал. Я твою маму от тебя же защищаю, ты придурок, ты этот маньяк-убийца нафиг, от своих же матерей. Ну, своей мамы, да, и своих родственников, придурок. Понимаешь, это Мурло, как ты сказал, это и есть Мурло. На этом все закончено. Короче, вы, Да, походу, Бабу, ты слышал? как он говорит, вы все зашифрованные, да, здесь, походу? Да, нет, ну что зашифровано? Ты слышал, что я его маму ругал? Ты хоть раз Ты слышал, что я его слышал, маму ругал? твой брат Муджахид голубой, ты слышал? Он сейчас тут грозился мужика, короче. Твой брат Муджахид заднеприводный, голубой. Я за 5 минут его маме пожелал, сколько за всю свою жизнь не желает. Видишь, говорит, пускай моя мама говорит, умрет, говорит. А я за 5 минут его маме больше здоровья пожелал, чем своей маме желает за всю свою жизнь. Он говорит, ты мою маму тронешь, говорит. А вы кто-то, у вас какая-то из религия, да, или вы христиане, или иудеи, кто вы вообще? Я иудей. Подожди, мы здесь, я вот 72% мусульмане, кто это интересуется? Я чеченский горский еврей, мусульманистый, кришнаит, буддист во Христе, альхамдулиллах. Понятно, вы, короче, это родноверие, походу, да? Вы родноверы? Да, я в религии пахан арабов. У меня такая религия есть. Нет, тут фамилия люди такой разные, же. друг. Видишь, тут есть иудей, и вот я мусульманин, 72%. Ты, наверное, мусульманин, там, 21%. Там, ну, по-разному вот так. Да, а как так возможно 72%? Это объясни, пожалуйста. Ну, это можно проверить. А как, Это ну, как бы на своем примере? На своем примере не Ну, можешь вот объяснить? тебе сейчас можно кое-какие аяты, хадисы рассказать и посмотреть, какие ты принимаешь, какие не принимаешь. Ты аттестацию делаешь и процентную это, да, делаешь? Да, совершенно верно. Здесь у нас жюри есть, которые профессионалы все. Все Да? иджмуа. А кто жюри, кто? Кто Я главный могу жюри тебя у вас? проверить. Главный жюри кто? Ну, тут как бы, как вот на суде эти бывают, как они называются? Судебные Забыл. приставы? Присяжные. Вот так вот как бы, ну, все такое сообща действуют, да, вот тебя мы можем сейчас пробить, да. А как можно узнать, что вы не договорились уже между собой? Ну, это такие простые смертные, это как бы не в их компетенции знать много. Ну, а я как знаю, что вы компетентны в этих вопросах или нет? Может, вы меня Ну, обманете? мы иджмуа, а как ты знаешь, когда тебе иджмуа фетву дает, да, там, что они компетентны, некомпетентны, вообще они на правильной акаиде или нет? Ну, когда мне кто-то говорит, когда мне кто-то объясняет, например, что-то связанное с религией, он Это у дает довод, Маликова да? Шамиля там прорвало, короче, про это самое. Он прям это делает. Баят делал кому-то, 100%. Присяг. Не, он терпел, как бы долго сидел у телефона и прорывает его иногда. Имам Шамиль Маликов, знаете такого?
А видел я там Бельгию. Он вообще пропасть. Ну, я как знаю, это если есть страна, где... А где это написано, если? В каком аяте хадисе, если? В каком аяте хадисе говорится, если? Ты обязан жить в Хадисе мусульманской стране, говорится, если она есть. В каком? Тебе зачем это объяснять? Номер аята хадиса, в котором Аллах и пророк говорит, если? В каком? Себя на ходу религии придумываете. Ну, это как с двоюродными женитьбой. Можешь жениться, а можешь и нет. Можешь жениться на 9-летней, там, а можешь тут и нет. Можешь жениться, а тут, а можешь хочешь жить, а можешь не хочешь жить. Там так не пишется. Там прямая установка. Там, где шариат или большинство населения мусульман должен находиться муджахид. Да. А И где все. есть такое место, Третьего да? там нету. Есть такое место? Есть такое Конечно место? есть, конечно есть. Где? Конечно есть. Где? Афганистан, Малайзия. Да много есть. Ты был там, чтобы так говорить? Или ты по телевизору видел это? Я в Кабуле, в центре живу, под мостом. Да, знаем, где ты живешь. Во французской мусорке живешь где-то ты там. Как французской мусорке? А твои муджахиды какого хрена сюда миллионами каждый год бегут? Мусорку? Понятно, с тобой все. Абу, а ты где живешь? Со мной. С тобой все ясно. Абу, где ты живешь? Это конфиденциальная информация, нельзя. Хорошо, но я вижу, ты себя чувствуешь уютно, как бы. У тебя интернет есть, правильно? В шариатском исламском государстве по Корану и Сунне. Нет, ну интернета не было бы, если по Корану и Сунне, как бы, да, нельзя. Интернет вроде нельзя, нет? Он это сам... Ты еще скажи, что на машине нельзя ездить, надо... Подожди, по Корану и Сунне, по шариату тебе можно, вот, допустим, в Афганистане, я не знаю... Он походу джахиль, он этот самый... Он продвинутый мусульман, или джахиль. Кстати, ты вежественный родновер, да? Ты вежественный родновер, да? ТикТок халяльный, кстати, вопрос такой. Не, почему здесь такие пакости? Тут голые девушки здесь. У тебя вот, куда ни глянешь, везде голые девушки. У тебя здесь ролики, он, наверное, мотает их постоянно, смотрит, видит, танцует, там, тут попа, туда-сюда. Нельзя, По себе людей не судят, наверное. Ты сам делаешь, наверное, это, да? Да, я это могу делать, как бы, я, во-первых, мне попы, как бы, в трусиках, красивых трусиках нравятся женские попы, да, почему нет? Лазик, вопрос. А европейские, российские, ну, все виды машин, кроме мусульманских, они халяльные или нет? Нет, они вообще даже на верблюдах кататься, получается. Лазик, вопрос. Что это, иудеям можно на жопу, да, смотреть? Иудеям можно на жопу смотреть, да, конечно. Нереально ты говоришь. Типа, я имею в виду женские жопы, как бы. Ну, мужикам вообще я понимаю. Но дело не в иудеях или не иудеях. Мужикам, как бы, ну, нравятся женские попы, как бы. Да не жопы, давай не будем грубо выражаться. Ну, женские попы нравятся. Ты сам лично порно, да, смотришь, там дрочишь, там, да, вот на них всех. Не дрочу ни в коем случае. Это кто здесь? Ну, это дебилоид, который пытается... Пошлятина пошла. Это Абу, что ли? Абу. Это не Абу сказал. Это не Абу сказал, это второй. Это окей. Кто это был? Это я. Вот этот коричневого цвета. Смотри, коричневого в интернете, в Google пробей, короче,
твои вот эти темы, и там можешь сколько угодно, пошляйте на Можно прокомментировать то, что вопрос, сказал? один Не вопрос то, что можно он сказал, задать? а прокомментировать Ибрагим. эту тему. Можно? Ибрагим. С твоего позволения. Абу, секундочку. Давай я прокомментирую. Почему? Потому что я с тобой разговаривал, да, Абу? Я прокомментирую то, что сказал сейчас твой сотоварищ. Ой, не сотоварищ, а твой товарищ, да? Ну, Да не сотоварищ, товарищ, получается, я его знать не знаю. ну, потому что вы друг друга слушаете, как бы. Да мне не интересна эта тема. Не, Абу, почему я сказал сотоварищ? Абу, секундочку. Мне не интересна эта тема. Нет, я не тебе отвечаю, я в общем отвечаю. Ты Хорошо? же говоришь мне из-за этого. Хорошо, таким, как ты, я имею в виду. Хорошо, это Да я имею не в виду. надо, ты не знаешь, какой Что я. ж не надо? Тебе будешь говорить, что мне говорить, что не говорить. Ты не что знаешь, надо, не какой надо. я. Ты говоришь таким, Хорошо, как ты. А таким, какой я? как Ты мне ты себя оценку даешь. показал пока что, да, скажем. Ну ты оценку мне даешь уже, ты не Ты знаешь. только что сказал, что у тебя в Афганистане все нормально, как бы, и там люди хорошо проживают. Да я не Поэтому говорил ты дал этого оценку. ничего, что ты чушь Ты несешь? до этого сказал это, как бы, или ты Да не прикалывался? говорил я ничего, что ты А, ты говоришь. не это говорил? Ты не сказал, что в Конечно. Афганистане нормально? Конечно, я не говорил ничего. Ты не говорил, в Афганистане... Ты говорил, всегда- что в Афганистане нормально. Хорошо, и еще мало раз. разве Давай, нормально. Ты давай, сказал. Я не давай говорил сделаем по-другому. Давай тебе скажу. Я слушал только. В Афганистане плохо или хорошо? Я не был там, я не знаю. Как ты... Нет, ты же видел, да? Ну, оставь, ну перестань. А Ты я видел не был, не интернет. знаю, что я видел. Там Что я шариат. видел? Там Где шариат. я мог видеть? Там Где я мог шариат. Шариат. Где я там мог был. видеть? Абу, давай остановимся. Давай не убегать. Ну, что за ты чушь? мне закрываешь рот. Смотри, я хочу сказать... Ты закрываешь мне рот. Я говорю, хорошо, послушай, хочешь, я с тобой пообщаюсь? Нет проблем. Вот я Давай. задаю тебе вопрос, отвечай на вопрос. Отвечаю, давай. Ты про Афганистан что-то слышал вообще? Ты знаешь, что есть такая страна, Афганистан? Не знаю, у меня телевизора дома нету даже, ты понимаешь? Вот видишь, ты начинаешь ерзничать, как ты как ребенок маленький, как малолетка. Тебе когда хорошо, неудобно, хочешь, ты, я тебе буду когда неудобно, Хорошо. ты начинаешь так себя вести. У меня нету телевизора Все, дома. хорошо. У тебя телевизора нет, у меня тоже нет телевизора. Вот я интернетом пользуюсь, у меня YouTube есть, у тебя вот тоже есть. Ты сидишь со мной через интернет общаешься. Что дальше? Вот сейчас ты скажешь, что у тебя и этого нет, я скажу, что ты балабол. Что, Будем у так афганских этих разговаривать. тиктокеры есть, афганские Будет так тиктокеры. разговаривать, Абуд. Успокойся, хватит, перестань. Ты мне закрываешь рот. Я вообще... Нет, ты меня спросил, я тебе тебя ответил. трогать Тебе не не трогал. устраивает мой ответ. Ты начинаешь Тебе не мне устраивает говорить, мой ответ, Лазик, не получается. говори ничего. И ты Нет, на я себя говорю, мне обратил не мое интересно, внимание. что ты хочешь это рассказать. Мне Абу, не еще интересно. раз. Я обратил на тебя свое внимание, нет проблем. Успокойся. Мне не интересно было твою тему. Хорошо. просто. Я Абу, хотел про Иисуса Абу, поговорить просто. В Афганистане, как по-твоему, хорошо жить или нехорошо? Я не знаю, я там не жил же никогда. В Как я могу тебе России, дать по-твоему, как хорошо жить или нехорошо? В России. Русский язык ты знаешь, 100% в России ты был. Ну, конечно, я жил, я родом жил. Все, хорошо. Как тебе, хорошо жить в России или нехорошо? Ну, на данный момент, кто соблюдает религию, тяжело тем. Тяжело тем. Ну, а где дальше, получается, проживать? Что? Это что такое? Это что было сейчас? Ну, если, как ты, кунту хаджи придерживаться, наверное, легко, если кунту хаджи. Какой кунта хаджи? Он в Ингушетии, вахабит, как его, Чумаков, уже давным-давно открытую пропагандирует. В Дагестане Сосетлинский, Костекский годами по 20 лет пропагандировали там полностью салафию. Я не пойму. Причем здесь у чеченцев отдельная вообще тема. То есть у нас там 1600 мечетей и как бы и вот эта кунта-хаджинская тема, она просто такое поверхностное. А ты почему уехал в Чечню? Почему уехал? Так в целом, ну я по политическим убеждениям, потому что ты политик, да? Я уверен, что Чечня нету шариата в Афганистане. Все мы вообще-то политики, да, люди. Но, да, я, например, к себя к идиотикусам не отношу. Я к политикусам себя отношу. Да. Как политическая личность, да, ты? Смотри, люди иногда уезжают. Российская Федерация установила вот эту конституцию вот этой Российской Федерации. И Аллах мне сказал, что жить под таутским законом это куфр. И я уехал в Афганистан, Кабул. Алхамдулилля, теперь я 100% муджахид.
Абу, У меня смотри. один вопрос. Можно один вопрос Нет, задать? ты мне дашь сказать, я буду микрофон включать. Если Можно дашь сказать. один вопрос? Вот давай, я тебе включаю микрофон. Послушай меня сюда, дорогой, послушай меня. По поводу вот твоих вопросов, все равно я выскажу, да, вот по поводу, допустим, там, не знаю, ну, Ибраим сам за себя ответил. Есть чеченцы, которые уезжают, нет, ты замолчишь. Есть такие чеченцы, которые уезжают, допустим, с той же Чечни, по какой причине? Потому что они не согласны с какой-то там властью, скажем так, вот это вот, то, что там такой псевдоевропейский шариат, который придумали, как бы, и начинает им уничтожать их же народ. Это во-первых. А если ты не согласен с этой псевдо-шариатской, и вообще шариатской, как они там себе это представляют, тут есть Абу Кирилл, как бы он проповедует это, тебя надо с ним познакомить. И вот когда они с этим не соглашаются, то их отправляют на какие-то там войны, ну, как такой даже расходный материал, чтобы они там где-то пропадали, да, в конце концов, потому что они в любом случае, и здесь они неугодны, как бы, и там они неугодны, потому что они свободные люди. В них нет этого арабского сознания, которое хотелось бы к той или иной власти, будь это там внутричеченской, как бы, как 95-му региону, или будь это там, допустим, тому же этому царю, как бы православному, в который твой царь, кстати, да, вот этот, при том, как ты там не кричал, что ты мусульманин, твой-то царь-то православный, прикинь, и все. И вот эти люди уезжают, понимаешь, уезжают оттуда, надеясь на лучшую жизнь в своем же доме, когда эта лучшая жизнь туда придет, как бы, и они отвоевывают пока что, вот так вот, как они это отвоевывают в ТикТоке. Это как я это вижу. Опять же, они сами за себя могут сказать. Все, да. А ты, как православный мусульманин, продолжаешь проживать у себя в России. Такое тоже как есть, православный. Да? Но если ты пикнешь хоть одно маленькое, такое прималенькое слово, есть мясорубка, специальная мясорубка, которая называется Украина, как бы, да. Мясорубка, куда кидается вот все вот это вот мясо, как бы, которое не угодно вот таким диктаторам, которые проживают в той или иной, ну как, который властвует в той или иной республике, будь это, неважно, Чечня, будет Дагестан, будь это там Ингушетия или там Татарстан и так далее, как бы, да. Ну царь-то у вас один, как бы, православный, чтобы ты понимал. Ну ты понимаешь, что ты раб. Вот видишь, вот я хотел сказать, ты перебиваешь. Но ты раб это не признаешь, потому что ты себя считаешь, в конце концов, мужчина я. Сейчас я вам расскажу, какой мужчина я. И такое, понимаешь? Почему ты врешь постоянно? Я не вру. Опять же, еще раз. Это мое мнение. Почему ты Это мое мнение. Я его высказал, не нервничай. Все, я высказал. Я высказал. Не нравится, можешь комментировать отсюда и до конца. Как бы. Нет проблем. Твой же правитель Тагут. Да у меня нету правителя. Ну как, если ты в этой стране живешь, значит твой правитель Тагут. Ты откуда знаешь, где я живу? Ну ты сказал, что ты с России. Я родом сказал оттуда, но я не сказал, что я там живу. Путин халиф, Путин не Тагут, Путин это 100%. Видишь, вот так у вас и вранье постоянно с ваших ртов, вранье выходит. Ты же сказал, говорит, я вообще не говорю. Ты скажи один раз правду, что у тебя вранье не выходило. Зачем ты только что соврал несколько раз? И ты, и вот этот, который наверху, Чунгачкук. Как соврал? Путин сделал для ислама, чем все мусульмане России вместе взяты. Ты Путина пехотинец, Вендетта, вот ты кто. Путин 100% лев Аллаха, львица. А для тебя кто? Кто твой жрец? Мусульманин, кто твой жрец? Вендетта, жрец твой кто? А? Не, я сейчас сижу на троне Аллаха, Аллах сидит на моей голове. Ты скажи, кто твой жрец? Жрец. У меня таких нету. Я начальник Аллаха. Познакомься со своим жрецом. Я не могу так. Ну вы же родноверы, у вас есть же там жрец главный, который Аллах вам дает будет обижаться, как обижен. что делать вам, работать. Ты такое несешь вообще, Абу, честно. Но почему вы только обсуждаете ислам? Почему вы никогда рот не открыли на христиан? Причем с христианами? Потому что у вас гребаный ислам отнял у чеченского народа потому что вы боитесь свободу, независимость, имена,
приветствие, язык отбирает, культуру. Вот поэтому мы будем мочить ислам в сортире, как Путин любит. Альхамдулилля. Абу, твоей жене 9 лет или нет? Твоей маме 9 лет. Ну, твой же пророк на 9-летний женился. Ты пример не берешь? Подожди, сейчас ты плюнул в рожу пророку. Хочешь, докажу? Иди маме возьми. 5973 Сахих Аль-Бугари. У пророка спросили, о посланник Аллаха, неужели люди будут поносить собственного родителя? На что посланник Аллаха ответил, да. Ну как это возможно, о посланник Аллаха? Подожди, хлеборезку закрыл, это же один из больших ширк. Подожди, это же один из тягчайших грехов после ширка, многобожия. Хлеборезку закрыл на минуту. Хадис читает. Сейчас ты плюнул в рожу пророку. Это же один из больших грехов. Забоди хлеборезку, завали гребаную. Я тебе твою религию учу, придурок. Это же один из тягчайших грехов после ширка, многобожия. На что посланник Аллаха ответил? Кто-то из нас возьмется оскорблять чужого отца, а тот будет оскорблять в ответ его отца. Кто-то из нас возьмется оскорблять чужую мать, а тот будет оскорблять в ответ его мать. То есть ты сейчас плюнул в рожу своему пророку, придурок. Так Вендетта договорит, так он услышит тебя, как бы, да, максимум потом поднимется. Видите, как их цепляет то, что их пророк на 9-летний женился? Сразу на маму лезут. Их не больше цепляет, как их пророк женился, их больше цепляет то, что вот эта тема, что они в конце, в натуре они такие задумываются, они говорят, да, в натуре, говорит, рабы, говорит, нафиг. Мы, говорит, рабы, говорит, вот их вот унижение, их конкретно их унижение, в чем проявляется? То, что ты когда ему говоришь, что в конце концов ты слышишь, ты же шестерка нахуй, конченая шестерка. А он сюда как мужик заходит, знаешь, такой пернатый весь, там хохолок и такой весь поднятый. Слышь ты, блядь, сейчас я тебе расскажу, покажу. И в конце его он оказывается просто какой-то петушарок, который, знаешь, там курица его там на какого-то другого петуха поменяла. И он начинает здесь вот кукарекать, как бы, да. Все. Пророк, ты думаешь, ему нужен пророк, он знать не знает. Сейчас когда ты ему расскажешь про его ислам, как бы, да, он вообще знать нахрен вообще ничего не знает. Просто вот петух, который заходит в курятник и начинает петушиться. Да я, да то, слышь ты такое вот все. На уровне, как бы, вот тупизма. Вот, есть IQ это меньше минимума, как бы, да. Чисто придурок. Откуда он знает историю пророка своего? Он ни хрена не знает. Они вот просто вот бараны, да, вот чистые бараны. Вот так вот, таким регулируют, как бы, да, вот это вот все вот это вот. Ну, чисто, что опять же, рабство. Если у него сумка есть там какая-то, там, не знаю, там левая из Китая от Луи Виттона, он все, он уже не раб, как бы, да, он пойдет там перед девушкой попадуется, как бы, и все. Вот такой он у себя там бегает, там, по Европе, там еще где-то бегает. Бороду себе отрастил, все, я, брат, аля, салам алейкум, и так ушел Хасан. Вот дебилы, просто тупорылые дебилы, да. Вот. Вазик, здравствуй. Шалом, шалом. Да, смотри, кто такой Авраам? Это первый еврей. Еврей по какой причине назвался евреем, потому что он уверовал в Всевышнего, да. Ну. Да, смотри, в Коране говорится про Авраама, что он был ханифом, любимец Бога. Нахрен он нам нужен? Он вам вообще не нужен, это не ваш. Оставьте его нам. Он не наш. Не ваш он, не Авраам, не Яков, не Исаак, не Моисей. Это не ваше дело вообще. Он не ваш. Не Муса. Почему в Коране их вообще употребляют? Ну, я не знаю. Вот у меня, кстати, к мусульманам такие же вопросы. Не ваше это, причем с это? Кто такой Авраам? Он был в Вавилоне, пришел из Индии. Вообще не понял. Алло. Без христианства, иудаизма, ислам вообще, короче, ничто. Поэтому вам нужно, короче, упоминать везде. Вам нужно везде притирать все религии. Авраам это Авраам, Ибрагим, опять же, вот Ибрагим это Авраам. Он к вам не относится никак. Зачем Коран вообще говорит о Аврааме? Зачем он вообще нужен?
Потому что не будет у них никакого Всевышнего, не будет никаких религиозных тематик, если они воровали Авраама. Подожди, Лазик, подожди. Открой первую главу родословную пророка. Без разницы. Подожди, где ваш пророк лежит зад евреям. Открой первую главу. Первая глава родословная пророка. Зачем они вообще? Это ваш Мухаммад, потому что любил евреев зад лизать. Первая глава родословная пророка. Вот прямо в нем он сынов Исмаиля. Везде одно место евреям. И потом Курайшитов, Хуйшемитов упоминает. Вам везде нужно приплетать ислам ко всем религиям, чтобы оправдать ее. Вот зачем. Чеченцев. Нет, мусульмане, если мусульмане сказали, извини. Алекс, подожди. Ты не понимаешь, откуда вообще религия? Проблем, что пророк ее. Ваш пророк любил лизать задних евреев. Это проблема ваша. У меня проблем нет. Нет, там нету я тебе аят хочешь приведу, где Аллах лежит зад евреем. Хочешь аят? Хочешь аят, в котором Аллах лежит зад евреем? Хорошо, Виндет, скажи, кто для тебя Авраам и Моисей? Алло, для меня это он вообще никто, а кто он для вас? Все, они для тебя никто. Почему мусульмане даже вообще обсуждают Авраама? Хотите, обсуждаете на уровне не своих пророков. Ну какого хрена вы упоминаете о еврейских пророках? Какого хрена вы? Ты слышал, что для него Авраам, Моисей, они вообще никто. Так, еще раз послушай, Алекс, я понял, куда ты ведешь, Алекс, послушай меня, еще раз, послушай меня. Алекс, Авраам, Моисей, Авраам, Моисей пришли ко мне, вот к моему народу пришли. Теперь от нас, вот, ну, у нас для тебя пришел, для тебя единственный, кто пришел, вот как я в это верю, это пришел Ной. Все. Ной, он тебе дал 7 заповедей, не убей, сестру свою не трожь и так далее. Остальное ты вообще, не твои, Авраам не стал Ибрагимом. У тебя Мусой не стал. По какой причине вы привели их в ислам, я не понимаю, честно, вот я вот совсем не понимаю. Там же имена другие. Это же плагиат. Это даже не их имена. Какой плагиат? Ну их же не Моисей зовут, Муса зовут, они другие имена. Да, нет, у нас Моше. Почему ваш Авраам, вы должны его любить? Они должны его любить. Мы когда-то евреям, мусульманам говорили, что вы должны любить Авраама. Когда мы говорили почему Моисея мы должны любить? Нахрен он нам Муса, не надо нахрен. Нет, Алекс не употребляет такие слова. Я помню, что ты меня троллишь, не троллишь, а сарказм у тебя присутствует. Ты не употребляешь такие слова. Нет, я хочу сказать, для меня это важно. Коран велит, чтобы мы их любили. Нахрен они нам сдались? Они вам не то, что нахрен не сдались, это не ваши пророки. Да, зачем ваши пророки? Это другой разговор. У нас это вы в исламе, вы даже с этими мусульманами разбираться как бы. Но это не ваши пророки по-другому. Зачем нужно было Мухаммаду говорить про ваших вообще евреев? Ему было выгодно про наших евреев говорить, потому что про них уже было известно. Потому что их уже знали. Вашего пророка вот этого Ибрахим зовут, а не Авраам. Ибрагим, да, зовут? Да, Ибрахим. Да без разницы, как его зовут. Зачем он нам вообще нужен? Да не нужен он вам. Зачем нам Коран велит, чтобы мы его любили? Зачем? Это вот идешь к мусульманину и задаешь эти вопросы. Да, не к еврею точно. Да, я лично как еврей, я скажу, я против того, чтобы вы его забрали к себе, допустим, да, вот я против. Ты это согласен? мой пророк. Что? Я скажу, пусть он идет Моисей. Я сказал тебе уже, есть аяты, есть хадисы. Нет, подождите, как можно... Пророк лежат зад евреем. Вам поэтому нужно дальше лизать зад евреем. Что тут непонятно?
Кьецо виндет, ну, Коран нам приказывает, чтобы мы их любили. Нахрен они нам, нахрен они нам нужны, виндет. Мы, чеченцы, зачем? Нахрен они нам нужны. Ну, я тебе чисто Мы, по-русски чеченцы, просто, зачем они нам нужны? Тебе суют их мусульмане. Тебя же не евреи суют, правильно? Я тебе ответил, ты тут возмущался. Я тебе как раз тебе правильно ответ дал. Для меня он никто. Это для вас, мусульман, вы должны еврейских пророков восхвалять, им зад лизать. Да, это вам пророк Мухаммад так установку оставил. Хорошо, они для нас никто. Ни Моисей, ни Яков. Вообще, кто они такие? Пророк Мухаммад, кто до тебя? Ну вот, пророк Мухаммад про них говорит в Кто Коране. он нахрен для тебя? Ты его видел, ты его знаешь. Нет, Каким зачем мы боком должны... он относится к чеченскому народу, бедуин, который срал прямо, несмотря по сторонам, камнями подтирался, спал с 9-летним ребенком, ублюдок. Это спал с двоюродной сестрой, насиловал чужих замужних. Кем чеченскому народу этот мудак является? Этот мудак каким боком относится к чеченскому народу? Объясни мне. Я понял. Я говорю про Коран. Там говорится про Моисея, про Якова. Алекс, к чему ты пытаешься привести? Давай без Он сарказма. постоянно этот вопрос задает в каждом эфире. К чему ты пытаешься? Что тебе знать? Заело, что ли? Почему мы... Ну вот как я это вижу, да. Почему мы... Камасутра. Видеды по-братски, с твоего позволения, Да, на секундочку, да. Ты к чему ведешь сейчас, Алекс? К чему ты пытаешься вести? Я веду к тому, что почему Коран говорит про ваших... Это все. У меня вопрос получается к кому? У меня вопрос к твоим этим муфтиату и там все это вот это то, что у вас там происходит, я в этом сильно не разбираюсь. Вот почему они берут, почему они берут и говорят, что вот допустим Авраам, Иса, ну как бы Яков. Да, там, ну, зачем я должен их да, любить? почему, по какой причине вы вообще берете наших евреев, допустим? Кто они вообще такие? Они это наши пророки иудейские. Ну, это ваши пророки. Почему они в Коране? Потому что Мухаммаду, вот как я это вижу. Что ты у Лазика спрашиваешь это? Ты хочешь меня услышать? Я тебе расскажу, как я это вижу. Я вижу, что, опять же, я тут много раз употреблял как бы то же самое, как бы, да. Ты смотрел фильм «Книга Илая»? Евреев записали. Когда был этот апокалипсис, как бы, да, вот на всей планете, как бы, я один придурок сумасшедший, как бы, искал вот эту книгу для того, чтобы, как бы, там, прочитать, что там было написано, и регулировать, как бы, все планеты, да, почему? Потому что был апокалипсис на Земле. Вот этот сумасшедший, как бы, искал вот эту вот книгу, как бы, да, чтобы оттуда прочитать, вот что вот писали в этой книге и так далее. И все, и он в конце, как бы, за эту книгу, как бы, очень там сильно там с ума сходил и воевал. В конце, подожди секундочку, в конце нашел один, ну, давай я тебе так, чтобы, я не хочу ругать ни ислам, ни религию другую. Ну, какой-то сумасшедший, как бы, прочитал эту книгу и понял, что через эту книгу он может регулировать сознание других людей. И все, и он начал регулировать сознание. Но эта книга, она лежала у себя спокойно дома, как бы все было нормально с этой книгой. Никто ее никому не показывал, никто не хотел ее никому всовывать и так далее, как бы, да. Говорит, вот вы живете своей жизнью, мы живем своей жизнью. У нас наша книжка лежит дома. И кто-то взял, прочитал, и все, оба, я пророк, прикинь. Все. А теперь, говорит, я вам пророчу, говорит, вот теперь вы должны идти за мной, и я вам рассказываю. Авраам больше не Авраам, он теперь еще Ибрагим. Послушай, этот мой товарищ там рядом сидит, у него какой-то такой же, как и он. А давай, говорит, назовем Иисусу, говорит, Мусой. Хорошо, давай, говорит, Мусой, говорит, почему нет, говорит, потому что чтобы нам поверили, как бы, что Муса это теперь... А как назовем нашу религию? А давай назовем ее ислам. Ну все, давай, вот, блядь, придумали. И вот пошло-поехало, прикинь, вот как я это вижу. Давай я тебе задам вопрос. Вот, а теперь ты понял, как до тебя дошел Авраам? Хорошо. Как до тебя дошел Муса и так далее. Понимаешь, ислам? Как я это вижу? И опять же, я могу ошибаться. Но ты задал мне вопрос, и я на него ответил. Да, что значит ислам в переводе? Единобожие. Покоренные рабы. Рабская идеология. Ислам это значит естественно.
وإسلاما. Винде, свободен, Элдар, свобод. Если хочешь, я выйду. Истаслама, это значит покориться. Покоряйтесь, мы не покоряемся. Евреи не покоренные, кстати. Мы покорились. Евреи не покорились. Евреи признали Всевышнего. Признали, но не покорились. Нет, смотри. Нет, мы не покоренные. Коран. Смотри, Царик, мы посмотрели Коран. Это вы покоренные? Там говорится больше истории про Авраама, про Моисея, про Якуба, про Юсуфа. И нам говорят, мы должны их любить. Нахрен. Ну, любите себе на здоровье, но не говорите, что они были мусульманами. Так хотите любите, хотите не любите. Опять же, еще раз, кто вам их навязывает? Может быть, нам нужно их проклинать? Вы, если вы должны их проклинать, по какой причине? Потому что вас убил ваш ислам. Потому что вас убивает ваш ислам, вы должны их проклинать. А может, вы даже проклинать того, кто про них вам рассказал? Зарик, а кто вам про них рассказал? Нам приказывает, чтобы мы их любили. Зачем? Кто вам про них рассказал, я тебе задаю вопрос. Я говорю, Мухаммад. Кто рассказал? Говорит, Мухаммад мы рассказал. Их любили. Кто рассказал вам про этих пророков? Он сказал, что это ваши пророки. Нам рассказал это Мухаммад. И все, сказал, проклинайте его. Проклинайте его. Да, он сказал, чтобы мы их любили. Не нравится вам ничего, проклинайте Мухаммада. Ребята, дайте два слова сказать. Ребята, давайте мы будем проклинать Авраама. Почему? Вы даже проклинать того, кто Свободен, нам никакой пророк ничего не рассказывал. Авраама, который был нам вообще... арабы рассказали. У него 2000 лет назад был, до вашего пророка. 2000 лет назад был. Почему даже проклять Авраама? Вам про него Мухаммад, ваш пророк, рассказал. Проклятьте Мухаммада, если вам не нравится. Зарик, если Коран не прав, мы должны сказать, Душа Алитуши, приветствую всех. Нам пророк ничего не рассказывал. Мы его не видели, не слышали. Нет, абсолютно. Нам Соборден, нам арабы сказали, у тебя Мухаммад, пророк умер, не записывая Коран. И его писарь тоже не записывал. Он даже сказал, когда его уговаривали, нам же не было велено записывать Коран. Как я его могу записывать? Я лучше горе перенесу. Это будет легче, чем записывать Коран. Но Умар, он не пророк. Ангел Джабраил к Умару не приходил. Он уговаривает его. И нам арабы говорят, умирали какие-то хафизы туда-сюда. Вот так они начали записывать. Вот с них слов мы только знаем, что Муса, мы должны почтить его. Вот его слово мы должны делать хадж, и этот хадж, который был построен Ибрахимом. Вот слово Умара сегодня люди там иногда умирают вокруг Кто такой Ибрахим? Ибрахим, я не знаю его, но арабы сказали, что он был пророком, что он имел двух сыновей, один Исаак, другой Исмаил. Исмаил по исламской линии пошел, а другой по иудейской линии пошел. И у него были две жены. Там Сара была, в одном версии она сестра его, в другом версии она двоюродная сестра его. А еще у него была Хаджар, который Исмаил родился. Не было, я извиняюсь, что я немножко перебью вас. Не, по Корану я говорю. Исламской линии не было, нет. Ну, просто это были не евреи, скажем так. Они, два сыновья так разделились. Ну, на Исмаил были, но тогда ислам после этого уже очень много времени прошло, чтобы пришел ислам. Я знаю. Да, Ишмаиль, они просто, они не были, они... Здесь вопрос идет, откуда мы знаем. Мы должны быть честными. Нам арабы передали это, нам арабы сказали это. Нам арабы сказали, что Мухаммед, когда поехал в Медину, он увидел, как евреи постятся. И он спрашивает у них, почему вы сегодня поститесь? Он не знает. А те говорят, это за то, что Муса тоже постился за тот народ, который с помощью Бога спасли от фараона.
И когда Мухаммед говорит вот эти слова, он говорил, мы имеем больше права, вся чем вы. религия от Авраама, ты можешь это понять? Свободы. И он говорит им, мы больше имеем, чем вы, право на Мусу, он говорит им, и мы будем тоже поститься. Только зачем Мухаммаду вообще говорить, мы больше имеем право на Мусу? Окей, и Мухаммед им говорит, 10 числа Мухаррам, Ашура вы поститесь, да. Он поворачивается своим, говорит, мы тоже будем поститься, только не 10-го, 9-го или 11-го. А по твоему вопросу, почему? Потому что у них уже есть, то мусульмане слышали, там есть 75-42 хадис сахих аль-Бухари, как иудеи на иврите читали, учили мусульман. Чтобы укрепиться на этом, что это было, что те не отвергли его. То есть арабы подтверждают вот этих пророков, которые они еще раньше написали 24, кроме Мухаммада. Еще 124, так говорят, были. Мы не знаем. Чтобы подтверждение было тому, что да, действительно у нас есть такой Иона, Юсуф. У них тоже есть такой пророк. Смотри, это достоверно. Подтверждающее вот это, они сделали вот так. Ты не можешь понять одно. Если Мухаммад был бы против евреев, он никогда не сказал бы про евреев. Он против них. Кто это говорит сегодня, значит? Верта, смотри, открой суру 5, да? Маида. Он там говорит про Мусу. А 5 сура была неспослана 3 года до его смерти. Это 20 лет. Так он Моисея в ислам, он его сделал мусульманином. 20 лет Хадуха. Даже 20 это тоже лет тебе арабы сказали. Тебе это тоже арабы сказали. Моисея после его смерти, ислам принял. Зачем ему надо было? Смотри, Верта, зачем ему надо было арабам внушать любовь к евреям? Моисею, Аврааму, Якубу. Зачем? Алекс, можете вопрос задать? Да. Вот ты знаешь, да, вот у нас, кстати, вот недавно был этот Шавуот, праздник такой, да, когда мы получили скрижали, вот когда Моисей поднялся, мы получили законы, все правила там, чтобы ты понимал, что у нас их 613, как бы, да, законов. И теперь Моисей их получил, как бы, да, и принес вот народу Израиля, да. И теперь что делает ислам, что делает Мухаммад? Он говорит, послушайте, говорит, мусульмане, говорит, ну теперь, говорит, вот новое название как бы этой религии, это получается мусульмане. Теперь, говорит, мы единобожники. Вы, говорит, все, говорит, вот то, что были вот там евреи, вы, говорит, не евреи, забудьте про все это. А вот и евреям мы не принимаем, но пророков мы их принимаем. Ну что мы берем? Мы берем, вот, допустим, как Моисея как пророка в себе. Но я, говорит, чуть-чуть поменяю, что он там было прописано. Вот это вот закон не надо, не обязательно, вот этот закон не обязательно. Но, в принципе, то же самое, что в христианстве происходило. Когда Иисус пришел, как бы, да, Иисус тоже отвергал очень много вещей, которые уже было, как бы, да, прописано и написано. Но неважно, я в эти религии не лезу. Мне вот просто интересно, как по-твоему, это правдивое, что вот это вот в конце вот этой информации, которую принес тебе пророк Мухаммад, или ты больше веришь Моисею, если ты уже в него веришь? Потому что Моисей, когда приносил все это, как бы, да, получил от Всевышнего, он принес вот именно вот ту информацию, которую, вот, допустим, мы следуем, мы евреи. Но ты сегодня этому не следуешь. Ты следуешь это по исламу, то, что тебе пророк Мухаммад дал. Пророк Мухаммад взял, у него была там стиралка такая, он взял, стер то, что писали на скрижалях, как бы, да, вот, который Всевышний дал Моисею. При всем при этом, что ты веришь в Моисея как пророка. Он взял, стер и прописал что-то свое, и тебе про это рассказал. Это правильно? Стоп. А что он стер? Да много чего стер. Нет, ты можешь сказать? Коран говорит, что Моисей, он избранный Богом, а Тора – это истина. А если Тора – это истина... Нет, я просто хочу сказать, что он давай стер. по очереди. Подожди, давай по очереди, секундочку. Давай. Коран говорит, что Моисей избранный, а Тора – это истина. А если Тора – это истина, зачем тогда ислам? Теперь я спрашиваю тебя одну вещь. Кто такой Мухаммад?
Мухаммед. Кто такой Мухаммед? Мухаммад это посланник. Посланник. А как ты... Посланник чего? Он Чего является посланник? посланником, да. Посланник, Ты посланник. очень какие-то страшные вопросы задаешь, что-то ты задумал. Нет, Да, пусть он да, задает. да. Он Посланник чего? Посланник Бога. чего? Я вот тоже послал сейчас кого-то и послал. Кого он Да, послал? помню. Куда он посланник? Посланник чего он? Он чуть-чуть, Лео, дай секунду, закончу, я просто выхожу. Да, дальше, Лазик, дай сейчас я это... Тогда я могу сказать, посланник чего был Моисей? Подожди секунду, После давай по Авраама. очереди. Тебе, подожди, Нет, подожди. нет, Ты нет. Посланник подожди. к нам, Бне Израилю был, не к тебе. Подожди, Да. подожди секунду. Чего секунду, именно? секунду. Неужели Слово Всевышнего. Авраам не получил Давайте достаточно- будем по очереди говорить. Нет, вот ты нет, прыгаешь нет, тему на подожди. тему. Смотри, ты уже уходишь Хорошо. от темы. Авраам, Значит, подожди. Ты уходишь Был от темы. Авраам. Это Ему значит, Бог подожди. дал знания. Ты меня слышишь, меня, Авраам. Алекс? Ты уходишь от темы. Не, подожди, Это... подожди. Ты говоришь, что он посланник. Нет, подожди. Авраам был посланником. Зачем Моисей? Я тебя спрашиваю про Мухаммада, ты кричишь весь вечер Да, Мухаммад. Я хочу спрашиваю, кто спросить, такой? Зачем Тебе Аллах Коран сказал, Хорошо. вот именно зачем? Ты подожди, Да, давай по очереди. я тоже спрашиваю. Знаешь что? Ты хочешь Зачем по очереди говорить? посылать Ты со мной Моисея, по очереди? если Авраам был посланником? Ты хочешь, подожди. Авраам был первый еврей, Лазик, который познал специально Всевышнего. какая-то тема, Лазик, дай мне. Подожди. Сейчас, секунду. Аврааму Бог ничего не посылал? Послушай, малохольный, я с тобой разговариваю очень спокойно. Ты говоришь, что Мухаммед, он посланник. Я тебя спрашиваю, посланник чего? Что ты уходишь мне сейчас к Моисею, к другим Ивасисям? Мы говорим сейчас про Мухаммеда. Я спрашиваю, кто такой Мухаммед? Ты говоришь, он посланник, правильно? Да? То, что ты сейчас мусульманин, махаешься мне сливчиком про Мухаммеда и не можешь мне ответить элементарный вопрос, это только минус вам. Я тебе спрашиваю конкретно, кто такой Мухаммед? Ты можешь мне ответить? Смотри, Иоанн, я не могу тебе ответить. Скажи мне, Моисей, посланник чего? Подожди, ты не можешь мне ответить, но ты принимаешь Мухаммеда, ты принимаешь ислам. Да, как и говоришь последнего мне... посланника, да. Я тебя спрашиваю, посланник чего? Господь, Подожди, вот секунду, Господь стоять, выбрал Авраама, стоять. любимца. Мы сейчас, подожди. Мы сейчас придем к Моисею, мы придем к всему. Сначала надо понять, кто такой Мухаммед, да? Давай так ложись, отдохни, не прыгай. Ты у меня не будешь прыгать. Ты говоришь, посланник Мухаммед, последний посланник. Нет, чего скажи посланник? Мне. Кого посланник? Скажи мне, Моисей, посланник чего? А почему ты боишься ответить на мой вопрос? Нет. Почему ты убегаешь от моей... Почему ты прыгаешь с тему на тему? Подожди. Я тебя спрашиваю, кто такой Мухаммед? Я тебя Кто такой спрашиваю, Мухаммед? кто такой Моисей? Моисей был пророком. Откуда это? Моисей был пророком. Мало Потому того, что у нас вы это- так... Не. Давай я тебе сейчас отвечу коротко. У нас Нет, написано, подожди. как... Нет, Вы ты сейчас решили, спросил... что Подожди, ты... Вот эти мусульманские штучки у тебя не пройдут. Если ты задал вопрос, я тебе отвечу. Но ты мне потом ответишь, кто такой Мухаммед. У мусульман не написано, как определять пророков. Поэтому вы не знаете. Мы знаем. У нас написано. Вы решили, Теперь я что тебе... Моисей Я тебя спрашиваю. посланник Бога. Он Ты поднялся на гору ты говоришь... и услышал голос Господа. Тебе Коран говорит, что он Богом избранный. Коран говорит. Или ты кафир. И Тора это Ты веришь в истина. Коран? Нет, подожди. Тебе Ром, Коран. Ты веришь в Ты Коран? мусульманин. Так, друзья, Мусульманин можно или я Нет. впишусь? Можно? У меня Всё, вопрос. правильно. Леон, Впишусь. ты веришь в Коран? Вот смотрите, у меня, смотрите, у нас сейчас получается, что мы опять уходим в тему Нет, я хочу твое, спросить. мое. Смотри, подожди, Да. смотри, вот смотри, вот это еврей, да, который здесь, Леон, он еврей. Да, Моисей, его пророк, еврей. да. Мухаммад, араб, Он тоже... который пророк. А ты кто Авраам. такой вообще? Кто такой? Я вот не пойму. Вот, Ибрахим. вот этот вот еврей Ибрахим. у них есть, Моисей.
это вот для евреев. Арабы Это сам прикол, брат. Сам прикол, то, что все пророки были евреями, и один... 5 минут дайте мне, пожалуйста. Это двоюродные братья Слушай, евреев. послушай, Алекс, если ты не знаешь, и ты мусульманин, и ты не можешь ответить, кто такой Мухаммед, грош цена вашему исламу. Почему? Потому что у вас тактика такая, прыгать тему на тему, а я, когда мы поднимаемся на первой ступени... Кто такой Моисей? Я тебе ответил, кто такой Моисей. Зачем после Авраама посылать Моисея? Зачем после Авраама посылать Мухаммада? И говорить, скажем, последний. Да, я думал, арабов. Одних евреев послать. Я по-другому спрошу. Знаешь, что я по-другому спрошу? Нет, почему? Как вы определили? Бог посылает Юсуфа. Да ты не можешь, у тебя уже истерика начинается. Услышь мой вопрос. Ответ на мой вопрос. Как вы определили, что Мухаммед он пророк? Я вообще не считаю ни Авраама, ни Моисея пророком. Да при чем здесь Авраам? Я тебе говорю про Мухаммеда. При чем здесь Авраам? Ты что, блядь, тупой, что ли? У нас написано, послушай, у нас написано пророк. Что такое пророк? В шоке, почему вообще? Подожди, я тебе объясню, что такое пророк. Что такое пророк? Это когда имеет связь с Богом, услышь меня. Да, это у нас написано. Связь с Богом, пророчество, а третье, ты должен додуматься. Теперь я подхожу к тебе и спрашиваю. Я тебе спрашиваю, это у нас написано. Нет, у вас этого не я написано. спрашиваю. Ты веришь? А что, ты не можешь мне ответить? Ты не можешь мне ответить, поэтому ты прыгаешь. Видишь, Мухаммад, ты подтверждаешь, что Мухаммад, ты он веришь никто. В то, что у нас написано? Ты меня сейчас подтверждаешь, что Мухаммад, он никто. Я хочу Почему? от тебя одно. Я спрашиваю Скажи. любого мусульманина, когда вы кричите, махаете липчиком Аллах Акбар ради Мухаммада, вы готовы пойти за все, что угодно сделать. Я спрашиваю, ребята, кто такой Мухаммад? Короче, ты веришь, он веришь посланник. в то, что Посланник написано в чего? Коране? Ты веришь в то, что написано в Коране? У тебя Я спрашиваю. головой... Я ничего не верю, я тебя у меня спрашиваю. все нормально. А как ты к этому пришел, если я тебя спрашиваю, как вы к этому пришли? Ну ты же значит, говоришь, я должен в это верить? у вас... Я тебе пришел с вопросом. Услышь? Ты я понимаю, что вы у вас в Коране, значит, ты должен верить в это. Мусульманин, я тебя спрашиваю, у тебя есть пророк? Ты говоришь, да. Как ты к этому пришел? Это не значит, что я должен тебе верить. Я спрашиваю тебя, а ты не можешь мне ответить, потому что его не было. Я спрашиваю, почему Мухаммад вообще говорил про Авраама? Про Моисея, Потому что он жил среди евреев, и он говорил про Авраама. В чем проблема? Секунду, давайте сначала поймем, кто такой был Мухаммад. Подожди, Лазик. Сначала мы должны понять, кто такой Мухаммад. Кто такой Мухаммад? Вы мне можете рассказать? Вот я спрашиваю, я прихожу с вопросом к человеку и спрашиваю, ты кто? Он мне не может. Леон, он не ответит, пьяный. Смотри, не, подожди. Он тебе не ответит. Ты смотри, он тебе уже 100% не ответит. Поэтому сделай монолог. Вот, что ты хотел донести? Никто. Разъясни. Я тебе объясню. Я объясню тебе. Никто из мусульман не может ответить мне, кто такой был Мухаммад и как они определили, что он пророк. Это как определили, что Моисей был может пророк? Может быть, я ваш пророк, а может быть, антикеров ваш пророк. Скажи мне, пожалуйста, может быть, как определили, что Муса, Моисей был пророком? Мухаммад, я же тебе сказал, ты не послушай меня секундочку, послушай секундочку. Я же тебе сказал. Лео, извини по-братски. Потому что я выхожу сейчас. Вот Мухаммад провел чистый маркетинг. Это чистый маркетинг. Он, проживая там среди евреев, он услышал, он узнал, что есть такое, что вот может религия как-то вот работать, да. И он был чистый маркетолог, да, вот хорошо. И Мухаммад, через 20 лет да, и не через нас, и он взял имя и Авраама, и взял и всех остальных. Взял всех остальных, и он начал вам это продавать, просто продавать. Вы это купили.
открой 5 суру. Я никакую суру открывать не буду, потому что Хорошо, вообще... это да, было я не 3 года до его смерти. Почему он говорит про Моисея? Хватит, что говорит? Почему Еще раз, я только что тебе сказал, я тебе только что сказал, что он был чисто маркетолог. Хорошо? Хорошо, но почему... Да, я же его не оскорблял, правильно? Не, послушай, Алекс, я не оскорбил твоего пророка ничего. Как я еврей, вижу, ты задаешь мне вопрос, почему Мухаммад говорит про Авраама, почему говорит про Моисея и так далее. Зачем? Чтобы тобой регулировать. Чтобы регулировать твоими арабами, баранами там. Он додумался, прикинь. Вот он додумался. И вот тебе, пожалуйста, и вот тебе, вот то, что он сделал. Вот сейчас мы с тобой на эту тему разговариваем. 5 сура, 44 аят тебе говорит, что Тора это истина, да, Моисей, он... Ну, это было 20 лет спустя. Я теперь спрашиваю тебя, тебе твой Коран говорит, слушай внимательно, малохольный. 5 сура, 44 аят. Тебе говорит, что Тора это истина, и про Моисея, что он избранный Богом. Все. Теперь зачем вам Коран? Дальше. Зачем нахрен нам Моисей? Зачем нахрен тебе Коран? Я правильно говорю, если тебе 5 сура, мы начнем дальше. Вот Зачем? Я вот спрашиваю, зачем? Авраама. И кто такой Мухаммад? Зачем они нахрен нам сдались? Подожди. Слушаешь, да, Алекс? Они тебе не дадут говорить правду, Алекс. Они не любят. Говори правду, давай. Микрофон закроют, если ты будешь говорить правду, Алекс. Я их знаю. Я Лазиком как-то говорил, это Давай, говори. начал паниковать. Давай, Лазика, туда-сюда говори уже, да. Хочешь что-то сказать? Возвращайся уже. Те şey mesne homdo şey apşinin daeten şey kruge şunt koysu üç arabla bu üç jukti bu şumulşdu. حملوا صنوخشو حين أغروا لا نوخشو جكت شيء أغروا حين أغروا أنا كان عربلش أغروات لجك شاغروات تردين دوي تيرومنتا حدين باخدش خالص حين حدنا أشفق بوخ سويتش عدو دين يوي سسوم ميتش دالا نوخشي دين دوش اوكي ديك دو ساعة ريزو دوا وش تدخل بوش تدخل وش وين هذا الدين وين هذا الله Как минимум совок. هذا الله وين الدين باسفك هذا الله الدين وين минимум совок. حدوتي قيت عدين دوشوي قيت فرعون из слепого отца. Дербук, докбук. Ногти определять. Best. Ногти определять. Дин дочь ногти. دين دوش ولا نوخشي وات قطع حون همويلي بقوي определять. أسبوخ هو بو داتيل ода один дочь ولا حتى национальности أسقى без веры شو مخ العديدة из какой логики подходишь, حاجة هار سنة هار قوم Не, как раз таки бусул дина, бусул пхельча из юха национальность. Хақи национальность. Я не национальность говорится, бусул мобо أصحاب تشويه Asa, нахчи, скажи мне, Бес, какое ты отношение, Бес, какое ты отношение имеешь к исламу, к мусульманам? Вот ты чеченец. Ты слишком скользкий, ты прыгаешь от темы, убегаешь от темы. Ты кузнечик какой-то. Мы дети, как вы, вас сказки рассказываешь. Хватит. Какие сказки? А ну-ка давай. Без تعهدي какие сказки рассказал? لحديدا ولا تنكات اتخينا اش يوم شديد سريالي شديلك تشتري الدر اسحق حمام متصبو وبردي اليتان تحم اليتان وخيل موات اتخينا سخينا اجل اتخينا لامز لامز دورون صدق شو تصدورون تقلك سهر تيم كل شيء ترون نختي عربش داخلتنا باترون لجكدش داخلتنا باترون شيء انتريسيلش برونش ответить тебе, сам моли асхак. Халадолан.
Да, Хорошо, я по-другому задал вопрос. Я по-другому, Бес. Не надо, подожди, я по-другому вопрос. Есть нации, казахи, я отвечу, да, я ему отвечу. Не лезь в тему, в общем, не лезь в тему, я с ним отвечу ему. Почему ты говоришь? Я тебе скажу, потом будешь говорить. А в чем скользкий? Ты... Не, пацан, если ты не балабол, подождите, стоять. Если ты не балабол, ты должен сказать, зачем ты лезешь в нашу тему, Леон, зачем ты лезешь? Я тебя спрашиваю, где я соврал? Жди свою очередь, жди свою очередь. Не, никакой очереди. Если ты меня обвиняешь, что я скользкий, стоять. Ты скользкий, все это знают. Жди свою очередь, я тебе сейчас дойду до тебя тоже. Еще очереди ждать, ни хрена себе. Все, понял. Давай. Варта, уда, я сам олог. Элди, хави, хога олог насог. Allah İslam şu iman şu dağlı şu iman lokhalar terdi aşideş amal değil Allah ne soyul şu. Şu bu hama da şu ahta ose şu de işatse. Allah без го пожелания. Уберите, придумать, смысл вернуться, да и укамел. Это бюхал, да мы хренятик, чем вообще? Просто ойл даже, это ойл теверза, дух просто, а дюйца куду вообще смысл ёдерзи, укамел, да что? хан إحدى عدالك دي хан إحدى تيش بيش عيزدش دو غير زودرش تمتع كربيح كان بزودرش دانيس باش دين قابل مودير عيوتك وقميلو يا هو تم بيش وحقوق حزري بيش على سقيت واسط فين عندين ناقص религия ислам изучи почитай Коран халхума дахтон цикча 4:24 hadali цикча бог хай хажа 4 дич дексок хала открыть деца бош хосок сам принял ердешват хоса Аллах уде خوش дахтон дик ду проблемы 4:24 ахуй цикетсо чё тогда проблемы хадуэл это в 4:24 нет собор дела أسحق بوق حبيش بوق أنت حيزين بوق زدري بوق ساش ديني وع إدي سام بوق يا سموق ما حيت عدوتنا دي سام ديك تو Смотри, вот это best. Аят дон Аллаху дасин. Запрещенные женщины, вот тут разъясняется про запрещенных женщин, какие вот женщины тебе запрещены в исламе. И также запретно вам замужние женщин, если только ими не овладели ваши десницы. Если только они не стали вашими невольницами. قيتها وداعيا السلام عليكم وداعيا إذا الحمد دين خيش بول سكسو قرق دين خيش بول شوات إفير شيء سبيسالك قرق دين خيش وات وداعيا سامع دين просто я хадю летик язынок хожа а обал цедой все короче как пробка из шампанского улетаешь из ислама. مكشتا سلام عليكم وداعيا إفير شان أصلا قصو جانان as 1,000,000% لان حتوچو حدشتو جوب دي علشتو خان هيدل چون اتويت تولير دات لحبو بروشن اتويت تيكدون هاك ابيسنس تيكدون Мулыш совершен best. И герз мулыш бой заколебать на церство. Всю жизнь герз эллан лилан уса. Это уж дегрес. Аллах рейс хойлан best. Это уж мулыш. Аса хинзу сейн ху айм хайсон. Эйс чувел имело и дилаши эйс еш. Эйс еш. Сабу бул мулыш сон. Еш бат сейни дог та савера бошто. Хундуйса декчадо. Суни савера нюка та мулыш балабол шилбиеш бат. Иқамела сей кадойтер дат. Воккалла сёт вердо. Дилашон чер. It's a ball hog agoyon ha ta agressin ahsoneja شو سقيت شو علوت دو أصحاب إتبو أصحاب سبيسالنا إفيرشان صن جو دين دول شوات صن جو قرآن تغا صن قيت تغا سبيسالنا إفيرش بو أصحاب يغا تشو حدل إشتو وبروس حقيقته لإشول حما آلام بو أصحاب أحسن نيجاتش أحسن عيدا وجدو صن بريتندشش مو Ты тему не уходи от темы, давай. Я с тобой в общем не говорю тормози, да ты в общем Лён, куда летишь? Уже к чему пришли? Ты скользкий слишком, А чем я скользкий? А ну-ка, чем я, давай, расскажи. LD, Хаджа, LD, Асхак, LD. Не надо, он тебя не спасет. Стоять. Он тебя не спасет. Пускай скажет, просто интересно. Леон, ты как кузнечик. Тема интересная просто пошла. LD, удажа. ساعة أبريكات وغير شو أحتى وغير شو هم ده غير شو أحسن أصحاب إلر كيس الله نسوا إسلام إيمان شو الله إلر أصحاب
حنقبو آل الحمدات نحن أحيت ألنك سوق وده عجا ألتاسوق أحي بورغ أحسن سامو وهم تيبا أند بوش ديشوا نحن أقو دينا سمنين شوش ولا أندول حمنا سمنين شوش Сомнений, специально просто забавы ради, да, скузлахян бесто головарьяш бы, шахид мапьяч бы, муджахич, цанюк ахян, забавы ради арсе, головку бы, рисковать бяш, аш ватсон сосайн, цанхумант ах, куярец, сомнений каттаял, да, цаишта, может быть, цанискар, да, скорее, просто, вы камант, ах, $1 архалдуй, это просто уже нервыш, выйдешь. Гайскиш Русняс чуть-чуть чалар, дела шуер исламизации. Юк. Ода, воша исламизация. Ода, воша исламизация бит гайски бит точно можешь бала бит сексуальца. Вайн, док, вайн, ногти 1400 мечей. Камилюй царюас. Да, вообще, мечеть. Подождите. Идеология. Чугуловый бер Сирии дегеонца. Хажла. захваченных в плен, с ними совокупляться и так далее. И Best of Best задал, попросил, ну ты мне приведи, объясни мне. И когда Элди начал объяснять, сразу, даже не дослушав до конца, Best of Best тебя прерывает и говорит, я тебе какую-то группу дам, они на какой-то вопрос ответят. Вот тут у людей нету никаких вопросов. Тебе сказали, что пророк, что Мухаммед дозволял замужними женщинами совокупляться, то есть с ними заниматься сексом на войне. Захватил в плен замужнюю женщину, напал на какую-то страну. По исламу ты можешь с ней заниматься сексом. Женился на маленькой девочке и так далее, и так далее. Все. Мы сами ответим на любой вопрос любому. Почему ты же умеешь на русском разговаривать? Почему ты на русском разговариваешь? Лазик, я сейчас по русскому тоже буду. Сейчас вот скажи, сейчас то же самое скажи просто на русском языке, чтобы мы тебя понимали, что ты говоришь. Ну, он тоже должен по русскому это все сказать половину. Нет, ну зачем, чтобы тебя переводили и так далее? Ты же можешь это сделать как кратко, чтобы потом ты не говоришь, правильно? Но он говорит, типа, я задал вопрос, потом мне ответили, и, короче, мне предоставили какую-то суру, что на войне он говорит, что можно насиловать женщин, туда стал, он это говорит, пророк, который Мухаммед написал. Ты же понимаешь, что Алекс, когда зашел, задавая вопросы, он получил такие ответы, что в конце концов взял, обнулил ислам, ты понимаешь? Не, он не получил ответы, не получил ответы. Да. Ему не дали даже ответить, Лазик. Почему? Нет, он просил ответы, и он получал ответы. Лазик, послушай, Лазик, я с тобой не первый раз общаюсь, мы на других... Да, мы с тобой общались, я знаю, мы с тобой никогда не ругались. Просто, Лазик, ты до этого сейчас сказал какие-то арабы туда-сюда, я не... Нет, я не сказал какие-то арабы, нет. Давай я просто... Можно я точку поставлю на этом? На то, что я сказал. То, что я сказал, когда Алекс зашел, он конкретно ко мне обратился, он говорит, Лазик, вот так-то, так-то, говорит, Авраам, говорит, там, Муса, говорит, и так далее, как бы. Я вот, как я это увидел, я ему рассказал, как я это вижу. Опять же, все пророки, получаются, иудейские, и в конце концов проходит араб, проживающий возле евреев, начинает услышал там тут. Ему никто не говорил, как бы принимай нас, не принимай нас и так далее. И потом он берет вам рассказ, не тебе, кстати, не к тебе, а племени, с которым он проживает, как бы начинает это все рассказывать. На тебя это доходит. А когда до тебя это дошло, извини, вот этот вопрос, до тебя когда это дошло его слово? Когда это было? Лазик, посмотри, я... Не, ну до тебя конкретно, вот до тебя, до твоего народа, когда его слово дошло? Лазик, я тебе отвечу, подожди. Когда он разговаривает, вы не даете ему ответить, ему говорить. Я, в общем, хочу тоже ответить, поговорить. Ну, нам находится тоже послушать. Леон 100 раз запрыгнул тему, что перебить меня, не дает отвечать.
подожди. До стой, этого стой. тормози сейчас. Хочешь, чтобы я тебя назвал балаболом? Я был на тебя балаболом. Леон, я тебя не называл балабол. Я не называл. Подожди, ты сказал, что Я не оскорблял. Я не оскорблял никого здесь. Я сказал, ты кузнечик. Я сказал, ты кузнечик. А где я прыгал, кузнечик? Ну, скажи, где я прыгал, кузнечик? Потому что ты не первый раз только вы прыгаете. делаешь. Я вам задаю вопросы, и вы прыгаете от темы на тему. Хорошо, Вы хорошо. все так- Ну, мы тебя знаем, что? Леон. Мы тебя Скажи знаем. мне, ты кто вообще? Вот, ты С какой тобой, нации? в общем, говорить ты будешь тему Подожди, ты кто? Подожди, ты кто? Вот ты Сейчас без- тормози, без- ты нас с Лазиком Стоять, общаешься, стой, ты ты- не мешай. Не-не-не-не-не-не. Тебе неудобно с ним разговаривать, я знаю. Ты кто вообще? Вот, какой Мне, в нации? общем, не при... Ты кто? Я Ты спрашиваю, будешь кто? Я прыгать, еврей. как кузнечик Смотри, я опять. еврей, Кузнечик. я еврей, подожди, стой. Я еврей, а ты кто? Я чеченец. А какой чеченец имеет право, имеет отношение к исламу? Ты знаешь, если ты мусульманин, А нет какой религии в исламе. еврей имеет отношение еврей к имеет, евреям? еврей имеет отношение. У Какую- вас, если ты, какую? стой, у тебя написано Ты в Коране. скажи, Если ты ты гордишься своей ортодокс- нацией, ты должен пойти укусить. Ты скажи, ты вообще, теперь другой вопрос. ортодоксальный еврей или Теперь другой вопрос. сионист? Теперь другой вопрос. Ребят, можно я скажу, ребят? Вы нас засунули в ислам, хоть и мы не хотели. И наших пророков засунули тоже, чтобы ты понимал. Да подожди, Тоже не такое меняй тему, отношение. да? Я вашего пророка не отношения тронул, не даже, имею. Ладик. Я не тронул вашего пророка. Нет, вы берете наших пророков Лазик, а и ты говорите, лишний что они своим, ваши ну, пророки. Лазик. Я не Лазик, говорил да, о вашем пророке, Лазик. Где ты слышал? Бест. А кто для тебя кто Скажи мне такой такое. Авраам? Да Лазик, дашня, ну, бля, почему ты меня... Лазик, Тут есть это не тема. дает нам говорить, смотри, это Скажи мне, Бест, скажи скажи мне, Бест, мусульмане, есть такая нация, есть такая какая-то такая нация? Леон, ты сейчас будешь Мусульмане, бегать есть туда, такая нация, ты сюда. можешь мне ответить, да или нет? Я не буду тебе отвечать, потому А что почему ты не можешь скользкий. мне ответить на... Ты Я тебе задаю скользкий. вопросы. Ты не можешь А чем я ответить. скользкий? Обоснуй, чем я скользкий. Давай я тебе сейчас вопрос задам, Потому что я посмотрим, задаю какой мне ты неудобные скользкий. вопросы? Я тебе задам сейчас вопросы, хорошо? Не, да? ты вопросы не будешь мне задавать. Хочешь, я тебя Ты сейчас должен тупик поставлю? Ответь, обоснуй мне, где я скользкий, давай. Я тебя могу в такой тупик поставить, знаешь, перед всеми сейчас. Хочешь, я тебе задам Ой, вопрос? да ладно, в тупики, Давай. слышишь, ваши тупики. Ты Давай, сначала я тебе обоснуй. задам. Подожди, ты балабол? я не скользкий. Ты балабол или я не понял? Ты мне сказал, что я скользкий. Ты не Объясни сможешь мне, ответить. где я скользкий. Ты не сможешь. Видишь, это ты прыгаешь тема темы. Видишь? Не, пусть задаст вопрос. Я- Какой вопрос-то? Да Владик. оставьте вопросы, они только имеют вопросы, отвечать они не могут. нет, Я спрашиваю по теме. Мусульмане, есть такая По нация? теме не говоришь ты, по теме ты прыгаешь. Мусульмане, туда. есть такая нация, ты можешь мне ответить? Я тебе не буду отвечать. Ты, Мусульмане, я есть тебе, такая нация, я да или тебе, нет? Мусульмане, Послушай. есть такая нация? Мусульмане, есть такая нация? Хватит истерить. Мусульмане, есть такая нация? Я не Ребят, истерю, спрашиваю можно я тебя. только скажу несколько слов? и я Мусульмане, уйду? есть такая нация? Я спрашиваю Есть тебя, да или нет? религия мусульман, есть религия ислам. Ты говоришь, что ты чеченец. Какого имеешь ты? Ты говоришь, или ты чеченец, или ты мусульманин. Давай. Я чеченец, религия мусульманин. Ты не Ислам, можешь религия, быть ислам. чеченцем, ты не можешь быть какой-то иметь Да, нацию в исламе. не гони, да, ты Ты сказки, не можешь. пожалуйста, Леон, не Ты можешь. А Как как, почему ты можешь? У тебя в Коране написано, что ты не имеешь права гордиться. Ты Коран своей никогда нацией. не видел своими Значит, ты глазами. кафир. Ты Коран Подожди, никогда значит, ты не кафир. видел. Да я прочитал Коран больше, чем ты, и лучше, Да, чем ты его да. знаю. Да, в Ютубе прочитал. Значит, подожди. В Коране написано, что ты не можешь гордиться своей нацией. Так ты должен выбрать, или ты мусульманин, или ты чеченец. Причем ты сейчас видишь, ты как Или тему ты меняешь. мусульманин, или ты чеченец. Давай. Иди, да, в общем, Леон, я с тобой не хочу говорить. Всё, Ты поплыл, да? прыгаешь. Леон, можно я два слова скажу? Тему. Не, с Лазиком легче говорить какое имеет отношение? Не, с Лазиком Чеченцам легче ислам. говорить. Не, Лазиком Объясни мне. легче. Оставь мне Лазика. Какое Ну, имеет, иди, да, какое имеет ты- отношение? ты скользкий Какое слишком. имеет, услышь мой вопрос, какое имеет отношение чеченцы к исламу? Объясни мне, вот просто другой вопрос. 5 минут, даже можешь подумать. Тебе Для вопрос одаренных задам. спрашиваю опять. Для одаренных спрашиваю. Какое имеет отношение чеченцы к исламу? Давай я тебя, если проверю тебя. Какое? одаренный, Давай, говори, давай. Давай. Ты следуешь за своими раввинами?
Причем здесь мои раввины? Я тебя Ну, спрашиваю. ты можешь ответить? Я же тебе вопрос задаю. Ты можешь ответить? Не, ты вопрос на вопрос не можешь задавать. Я еврей. Сейчас, Это я какой буду вопрос. Если ты прыгаешь с темы... Подожди, ты слез с темы? Что это значит? Ты, подожди секундочку. Ты с темы можешь ответить? Да. Ладно, давай это. Всё. Можно Видишь? я услышу историю, как бы вообще, каким способом и когда пришел ислам в Чечню? И каким способом тоже, пожалуйста, Я вам прокомментируйте. вопрос задам сейчас. Я вам вопрос задам. Не, видишь, я нормально задаю вопрос. Каким способом Я тоже и как ислам пришел в Чечню? Способ тоже, пожалуйста, расскажи мне. Я не знаю. Мне честно какого года, интересно. Лазик. Мне интересно. Мне тоже, я не знаю, какого года, Лазик. Ну, а как ты не можешь знать, это твоя история, как бы. Когда вот, допустим, Алекс зашел, задал Давай мне тогда историю я про тебе- Авраама, как бы, я ему отвечаю на Хорошо, этот давай вопрос, по-другому. как бы. Давай Давай спокойно. твою Я тебе историю, задаю давай вопрос, давай как бы, по-другому. ты не знаешь, как Твою тебе ислам историю пришел. тогда, давай твою Я историю. знаю, мне ислам, мне вот не ислам, а мне, извини, иудаизм принес Авраам Авину. Давай я Да, твою вот, да, историю всё. сейчас расскажу. Не Твою надо, историю. ты не будешь мою историю рассказывать, если не хочешь это твою рассказывать. как бы, не потому надо. что у вас нету Я истории. не переводи этого, вот видишь, не переводи это в споры, в ругань и так далее. Давай Ты нормально слазишь с темы, разговаривай. потому что ты не можешь говорить без. Давай нормально Потому что ты, у разговаривай, тебя... Владик, Потому смотри, что без... Ты я вам слазишь с даю темы. два Оставь шанса, Лазика. два Забудь варианта. Лазика, без. Не оставь. надо два Ты- варианта, не надо истерически улыбаться и смеяться там у себя дома. Как бы. Нет, Не важно, я да. знаю, вы Нет, не ну сможете хватит, да. ответить. Я знаю, что вы не сможете протянуть. Не это. надо, ты Вот не смотри, можешь ты ответить говоришь- на элементарный вот ты говоришь вопрос. без. Я Алексу Вы не ответил на вопрос, сможете. я твоему брату, Подожди, без. мусульманину, Лазик, отвечал на точно, вопросы. Лазик, дорогой, 15-20 минут я отвечал Лазик, ты на не хамишь вопрос такой, твоему Лазик. брату. Лазик, ты не Владик, хамишь давай такой. мне ответ просто, Нет. да. Я Вот тебе без, отвечал. послушай, Ты не выключишь- можешь, еще раз, выключите ты про задашь мне Мухаммада. сколько хочешь тебе вопросов. Вот сколько Владик, хочешь, сколько я задашь. тоже задам Ладно. тебе. Давай Ответь мне. два вопроса. Пойди сейчас, пожалуйста. Антитеррор, ты можешь из него спросить, может они как-то обратят внимание, я не понимаю. Я спрашиваю такую вещь, тихо. Они говорят, что Мухаммед такой-то, такой-то. Они ради Мухаммеда готовы, не знаю, пойти зарезаться, убиться. Махается лифчиком каждый день про этого Мухаммеда. Я спрашиваю, кто такой Мухаммед, никто не может мне ответить, да? Может быть. Они говорят, что он пророк. Давай ты Я ответишь спрашиваю, мне тогда, если такой секунду, умный. слышишь? Подожди, я не с тобой сейчас Ты много говоришь, дай мне говорить. Подожди, я спрашиваю, кто такой, как они поделили, что он пророк, они не могут ответить. Я спрашиваю, ты кто? Он говорит, чеченец. Я говорю, окей. Ты чеченец или мусульманин? Он говорит, мусульманин-чеченец. А когда в Коране написано ему, поправьте меня все, нельзя гордиться своей нацией, иди укуси там кое-что от своего отца. Так иди, ты хочешь пойти укусить своего отца, я понимаю? Или ты кафир? Давай я тебе вопрос задам сейчас. Я тебе вопрос задам. А почему ты мне задаешь вопрос? Для своих же Ты братьев. слушаешь Почему меня, ты задаешь да? мне вопрос? Почему ты не отвечаешь на мои вопросы? Потому что, понимаешь, я тебе объясню. Потому что Коран, ислам ты, это... ты не можешь ответить, я тебе вопрос задам, ты не Потому сможешь. что Мухаммада не было. Ни ты, ни Послушай, вы Лазик, можете никто не поделить- сможет. Ты для А может арабов, быть, я для ваш своего пророк? брата Тебе не который страшно? знает на А арабском может быть, языке антитеррор свой Коран, пророк? ты чистый Ты знаешь? кафир. Вот Вот это может важно, быть, тебе антитеррор нахуй, сидит если ты возле приедешь тебя, куда-то в Сирию, ты и понимаешь слушает это? тебя, и будете потом за это грех. Ты не боишься за это? Я вам вопрос задам сейчас. Всем Я тебя задаю. Вы сможете Скажем, ответить? антитеррор, он пророк. А ты Подожди, задавай уже стоять. вопрос, да, задавай. Давай, кому задать? Скажи, Лазик, тебе, да? Да если он Давай прям мне задай, религиозный, мне задай, давай мне задай. задавай Ладно. вопрос. Хорошо, как у тебя Он там... уходит от темы, а вы готовы к этому идти. Он не Я может понимаю. не знать свою тормози. тему, еще раз. Его голова Лев. уже не его голова, если он попадет куда-то в Сирию, так, к арабам, как бы. Это уже не его голова. Лазик, Потому что он чистый кафир. Ну давай, задавай вопрос. Ребята, подождите, пусть он скажет, ну... да, они не смогут ответить, ни Лазик, ни Леон, я знаю. Да Ни хорошо, ты не важно. ответишь. Послушай меня, послушай. Да, Нет, давай, давай мы закроем эту тему. Давай Слышишь, закроем. да? Не, подожди секундочку, подожди. Я тебе вопрос не задаю. Я хочу закрыть одну тему. Ты чисто, вот конкретно ты и вот Фелис, и всех сюда забегающих, как бы, они и вообще нифига не мусульмане. Знаешь, по какой причине? Потому что тебя, вот если ты приедешь в какую-то арабскую страну, Лазик, я тебя не оскорблял, давай. Не, я тебе не. Давай Ничего, нормально говорить, А я в чем тебя не оскорбление? оскорблял. Над тобой будут просто арабы будут Не говори насмехаться, так, понимаешь, не в чем дело? говори. Почему не говорить так?
Давай я тебе свои вопросы задам сейчас. Нет, ты можешь задавать мне вопросы. Я тебе скажу, что я верующий или не религиозный. Давай проверим, давай проверим. А ты стыдишься говорить то, что ты не понимаешь нифига в исламе, но при этом ты якобы мусульманин. Понимаешь, я, в отличие от тебя, рождаюсь по религиозному принципу. Вы боитесь моего вопроса? Подожди секундочку, подожди. Да. А ты ходишь и всем рассказываешь, что мусульманин, при всем при этом ты нифига не знаешь об исламе, понимаешь? Хорошо, давай я тебе вопрос задам. Я могу не знать что-то об иудаизме, я могу знать. Моя идентичность, как ты говоришь, сионист, там, иудей и так далее, она связана в одном. Она связана с моим народом по религиозному принципу. Я могу не знать ничего об этом, понимаешь, в чем дело? Но это моя идентичность к этому народу, потому что мои предки, они получили это. А ты взял это от арабов. У нас с тобой большая-большая, вот как не давай я тебе разница. задам, Но ты нифига не... поставлю, Подожди секундочку, не перебивай. Но ты нифига не понимая об этом, заходишь и на себе рубашку рвешь и расскажешь: эй, я мусульманин. Ну давай, мусульманин, ты хочешь что-то узнать об иудаизме? Он личико махается. Давай я тебе вопросы задам. Сейчас давай, заглушу. Продолжай, говори. Все, слушайте меня. Все, закончились, да? Все, слушайте. Говори. Кому, Владик, тебе или который внизу? Да какая разница, ты задавай вопрос. Кто у вас умнее? Кто из вас умнее, скажите? Задавай вопрос. Я мусульманинам задаю этот вопрос. Я не говорю, что тебя я определяю как не мусульманина. Ну, это ваше мнение, это не важно. Ну, потому что не можешь ответить на вопрос. Я задам. Ну, ты ваше я могу, мнение, это не важно, знаешь. Хорошо, давай говори, ну уже. Давай. Лазик мне говорит недавно, и что я должен знать свою историю, да, говорит, хорошо. Расскажи, Лазик, тогда я тебе этот вопрос потом ответишь. Расскажи тогда, до 44-го года ваша история, где была, в общем, Израиль, где был? Это первый вопрос. Не было нигде, не существовало. Не перебивайте, ты не будешь отвечать на свой же вопрос. Сейчас, ты задаешь вопрос, я тебе на него отвечаю. Хорошо? Давай. Я сказал, не могу ответить. Давай. Второй. Нет, сначала на первые вопросы тебе отвечу. В 2024 году, смотри, в 2024 году, сейчас я тебе отвечу. Ты же веришь, ты же следуешь за своими раввинами. Ты про свой ислам не можешь ответить. Что на мой вопрос? Давай, я тебе сейчас скажу. Ты же веришь следуешь за своими раввинами, да? В смысле, я следую за своим раввином? Ну, ваши раввины, которые вашу религию представляют. Ты же веришь им? Ты следуешь? Я хожу в синагогу. Нет, подожди. Не перебивайте, пожалуйста. Отдельно, секундочку, да. Я не следую, я вообще молчал сейчас. Да, секундочку, да. Я не как ты, раб, следую за кем-то. Я прихожу и слушаю, и прислушиваю своих раввинов. Я могу послушать, я могу анализировать и так далее. Я не следую, как ты следуешь. Это у нас, ты следуешь какой пути тогда? Еще раз. У нас, вот я тебе второй раз показываю, что между мной и тобой небо и земля. Знаешь, по какой причине? Потому что ты как раб себя ведешь, потому что у тебя в исламе так прописано. Это ваше мнение, а у нас прописано уверовать. Подожди, я тебе отвечаю на твой вопрос. Это не важно ваши там слова. Успокойся. Если тебе мой ответ не нравится, это не говорит о том, что ты должен меня перебивать. Согласен? Ты долго отвечаешь, Владик. Я отвечаю так, чтобы до тебя дошло. Можно я отвечу ему? Хорошо, не надо, Владик, просто скажи да или нет. У нас нет такого следования. У нас нет такого понятия следования. Причем здесь как 44-й год, во-первых, не 44-й, а 48-й, наверное, так, давай продолжай. Владик, тогда скажи, ты считаешь своими раввинами, а не святыми? Раввинов нет. Нет, конечно. Хорошо, нет, цадик. А ваши раввины к чему вас призывают тогда? К чему нас раввины призывают? Ты поменьше призывают? слушай вот этот фейк, который вам там не слушай, я тебе вопрос задал. Ответь просто. Секундочку, по очереди, да, это отдельно, пожалуйста, по-братски. У нас раввины не... Меняет тему и будет эту тему мусолить вас, как крутить, как уже 3 года. Почему вы идете... Вам не дают ответить, да? Опять Не, ты балабол и пиздобол. Все. Потому что ты не можешь... можете ответить, я не сказал, вы не сможете ответить. Я сказал, человек, что я где-то что-то обманул. Подожди, стоять. Хватит микрофон. Стой. Да, секундочку. Да, он мне задал вопросы, дай я ему отвечу. Во-первых, ты... Давай. Лазик, тут другая тема, ты сейчас объяснял. Тут чеченцы, тут евреев не касается.
Вы не Всё, понимаете, хорошо. что Закрыли. другой совсем другой стрим. Закрыли. Потому что они меняют. Я не Хорошо. говорю, вы не сможете ответить на мои вопросы. Ушли, да? Да твои тупые вопросы Мужчины, мы можем уже отвечать мужчины тысячу раз. дорогие, пожалуйста, Да. умоляю, 5-минутный вопрос по Корану задам и оставлю вас Вот, в покое. это другое дело. Просто, ребята, я просто, правда, на самом деле сижу, занимаю чье-то место, я читаю чат, смотрю, люди многие хотят подняться. У меня реально 5-минутный вопрос. Извините, пожалуйста, что я перебила. Если вы позволите, это просто по Корану вопрос. А здесь смотрю, что люди сидят знающие, и ответить на этот вопрос могут. И даже один мусульманин, что очень радует. Можно, если разрешите? Если, Куран, ты знаешь, да, если ты говоришь правду. Я, Посмотрим. мне нет причин врать. Посмотрим. Я начала читать Коран, посидев на нескольких эфирах, мне прям стало очень интересно. Стала читать Коран. Читаю очень внимательно и по нескольку раз. Я смотрю в эфирах, когда приводят аргументы против ислама, приводят в основном, такие общеизвестные. 4, 24, 34, 7, такая. Вот сура. Наткнулась на нее буквально вот сегодня утром и поняла, что мне надо спросить реально знающих людей, все ли я правильно понимаю. Сура 80, если я не ошибаюсь, 3. Разделение это 83 или 82? По-моему, 83. Если у кого-то есть Коран рядом, чтобы как-то открыть, потому что нужен другой гаджет, я, к сожалению, другого гаджета нет, чтобы я могла просто прочитать, процитировать. Я могу, значит, по-моему, 83, 7. Есть у кого-нибудь возможность зачитать? Потому что 83,7, да? разделение, это же 83? Я сейчас гляну. Да своими Пожалуйста, словами если- скажи, мне кажется, проще. Ну, своими словами не хочется, потому что потом будут говорить, вот ты все равно своими словами сказала, ты все сказала не так, как там. А я хочу, Так они чтобы будут и так говорить. было чисто 83,7 красиво. это обвиняющие. Это надо знать толковать, Это девочка. Они разделение. не смогут это Разделение. затолковать. Сура разделение. Это 82 или 83? Они не смогут это затолковать правильно, девушка. Это Да, надо... подождите, я еще вопрос не ты просто задала. читаешь. Секунду. Пожалуйста, дайте закончить вопрос. Значит, я просто натыкаюсь на то, что там аргументы 4.24 и все остальные вот эти все. Там аргумент, ответный контраргумент всегда. Не все нужно понимать буквально. То есть некоторые вещи в Коране вы понимаете буквально. Этого не нужно делать. Но вот эта сура, которую я привожу, вот этот аят, речь идет о том, что Аллах создал, давайте я просто своими словами. Аллах создал вас в телах прочных, идеальных и совершенных. Правильно? Бест, я так понимаю, вы мусульманин, да? Я мусульманин, девушка, но я, честно, не читал Коран. Не проблема, не проблема. Да. Никогда не поздно. Да, Ничего да, страшного, если мы сейчас прочитаем это вместе, правильно? Ты про развлечения, да? Или разделение, или развлечение. Я, к сожалению... вот, Я сейчас да. зачитаю Альмир. Пожалуйста, если можно, 7-й аят. 7-й аят, да. Да, тут этот Альмир, ладно, Абу Аделя, Альмир Кулиев, он как-то слился. Да, я не знаю, Он кто... сам признал, что его перевод там, не такой. Абу Аделя тогда. И только он, Аллах, тот, который свел два моря. Это приятные, пресные для питья. Нет, там не про море, там про то, что Аллах создал вас, значит, тело... смысл, суть заключается в том, что вы обязаны благодарить Аллаха за то, что Он, в этом знамение Аллаха, что Он создал вас в телах, телами прочными, идеальными, совершенными. И вообще-то надо благодарить... Который сотворил тебя и сделал твой облик совершенным и соразмерным. Да, это вот это оно. И, и в конце, знамение Аллаха в этом, если я правильно помню. И неужели вы не можете, не поблагодарите Аллаха за то, что Он не создал вас там, не помню, какими-то обезьянами, собаками, жирафами, в общем, животными какими-то, да? Теперь, внимание, знатоки, вопрос. Но это реально либо для тех, кто действительно знает Коран и всякие толкования, либо вот вам, как мусульманину. Значит, процитировать, к сожалению, не получается, но я думаю, если будет вам интересно, тут вы потом один эту суру... мусульманин, девушка, тут я один мусульманин. Да, я поняла. Ты не один тут, брат, я тоже мусульманин. Машаллах, маршугил ваша.
Все, если мусульмане, пожалуйста, я... Вот им задай Вопрос. Я тоже, друзья, 72%, если что. О, привет. Ты был 73, теперь 72. У тебя по 1% каждый час убывает. В общем, ребята, вопрос... Маршал Хилбош, кафирский, джахильский, приветствуешь, адайте док салам четвох, вабаракату, вассалату, вассалату. عديلك تيشوت حق وسلام أنا سويت بوس، هيبوسل بوشك. الشيندك خيك دوسان سوقيت وان. Джахильский, языческий, ногче приветствуешь, адайте я даю. И سوقيت وان أحسن ما عايزه سوقيت وان. Ногче дело тешь выше, если что. Да, мула, бон, дерба, да, мула. Девушка, говори, девочка, слушаем тебя. Да. В общем, вопрос мой заключается в том, что вот когда читаешь этот аят, эту суру, этот аят, я перечитала 15 раз. Я думаю, Господи, неужели это только я вижу? Я просто не могу поверить. Неужели только я это вижу? Пожалуйста, умоляю вас, мусульмане, при всем уверяю вас уважение к вам. Но вы меня извините, это как я вот сейчас на полном серьезе буду утверждать... Лицемерное уважение к мусульманам говорить. Никакого лицемерия. Я выросла среди мусульман. Я вас прекрасно Не обвиняйте знаю меня, пожалуйста, в том, в чем я не повинна. Ни в каком лицемерии не надо меня обвинять. Это вот лицемерие ваше не нужно. Вы можете назвать это хоть Мэрилин Мэнсон. Мне все равно. Это лицемерием не есть. Значит, если вы... Бар тебя просят такие не делать им обратку. Такие не надо делать. Ребята, подождите. Во-первых, здесь знатоков Корана, кто знает... Нет, я не требую сейчас знатоков. Здесь не нужно быть на знатоком. подобные религиозные вопросы, здесь людей таких нет. Одну секунду. Я еще не задала вопрос, вы уже критикуете мой вопрос. Нет, подождите. То, что я мусульманин... У вас есть... Минутку. Говорите, пожалуйста. Какой вопрос? Говорите вопрос. Пожалуйста. Я вопрос задам. Не надо на меня агрессировать. Это не поможет найти смысл в том, в чем смысла нет. Итак, Аллах утверждает, что создал людей в телах прочных, совершенных, идеальных. Все, класс, принимаем это. Но, ребята, примерно 1 из 10 тысяч, если я не ошибаюсь сейчас, детей рождается с генетическими врожденными дефектами позвоночника. Короче говоря, горбатыми. 1 на 10 тысяч. Это, немало. Нас 8 миллиардов. Есть такой синдром хрустального человека. Вы погуглите, очень интересная штука. 1 на 20 тысяч. Тоже, что есть очень немало. Я уже молчу про волчья пасть, заячья губа, врожденные дефекты, связанные там с кровью и все. Генетические дефекты. Вопрос. Если Аллах... Это не вопрос, претензия. Это нормальный вопрос. Уверяю вас, здесь никакого лицемерия. Это нормальный вопрос. Если у вас будет аргумент, я умоляю вас, я прям хочу, чтобы вы меня переубедили. Вот прошу вас, переубедите меня. Ведь это же явно... вы простите меня, но я назову вещи своими именами, но это же ложь. Если рождаются люди с генетическими, врожденными болезнями в теле, уверяю вас, далеко не совершенно. Я видела таких больных детей. Я врач, я видела таких детей. И я вам хочу сказать, что там высокая степень летальности. Поэтому вопрос мой заключается в чем? Как мне сопоставить вот эту суру и аят с реальностью, которую я вижу каждый день? Что, нет, не рождаются все люди. Они ведь созданы Аллахом точно так же, как я, и точно так же, как вы. Мы все созданы Аллахом, если я все правильно понимаю. Как же так, если по факту эти дети рождены, они созданы Аллахом, и они рождены не в тех телах, которые описывает Аллах в Коране.
Пожалуйста, дайте мне вразумительный контраргумент. Только без вот этого там, ты овца, шмовца, ты ни хера не поняла. Там, ты Вас не знаешь, никто не оскорблял, я сказал лишь то, что Я когда вы просто сказали, что вы это очень чтобы... уважаете мусульман, я давно Вы за вами ошибаетесь, слежу, вы ошибаетесь. Я уважаю давно мусульман. вижу ваши- Я выросла среди мусульман, и я всё я это уважаю вижу. мусульман Вы здесь не просто первый день. потому, что я выросла среди мусульман. И те мусульмане, которых я знаю, прекрасные люди. Я не Смотрите. говорю за всех. Я знаю, что те вы мусульмане, сами- которых я знаю, прекрасные люди. Хорошо, хорошо. Это не мы имеет вас отношения поняли. в любом случае к моему вопросу. Умоляю, Хорошо. аргумент Можете на на секунду мой, этот микрофон контраргумент на отпустить? мой аргумент. Не, Без можете на ухождения секунду? куда-то в астрал. Все? Я могу уже говорить? Я жду вашего ответа. Да. Ислам – это такая религия, где не может просто вот любой человек взять Коран, прочитать что-либо и на свое усмотрение это как бы интерпретировать. Для интерпретации аятов Корана есть хадисы, есть сунна пророка. Есть ученые, которые учат ислам, Коран, хадисы. Это муфассиры, это мухаддисы, которые учатся Корану и хадисам 20, 25, 30 лет. И только они имеют правильное представление. Больше даже есть И по больше, 50, по 70. И больше, да. Но я говорю хотя бы минимально. 25, Ну там 30 знаешь, лет. в чем проблема? Кто из них прав? Вот там сотни, если не тысячи течений, и у всех этих То, что, мубасиров, да, у всех течение этих есть, бурабасиров, как в у всех иудаизме. вот есть. этих разногласия полностью. И как вот теперь нам, простым, тупым неучам, узнать, кто из них Вот, прав, кто не прав? поэтому есть хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям, когда он говорит, что на правильном пути те, кто следует Корану и Сунне и придерживаются. Так они все исследуют Корану и Сунне. Нет. Да, я Есть- в жизни не видел ни одно Смотри. течение, которое говорит, что оно не следует Корану и Сунне. Суфисты, давай, хорошо, я тебе приведу примеры. Шииты отвергают часть Корана. Берут то, что им хочется, остальное отвергают. Неправда. Очень Все даже шииты. правда. Да, Да суфисты. Сказки расскажешь. Любой мусульманин, Суфисты. любого течения, Суфисты, мадхалиты, шииты, рафидиты, Мадхалиты, хринфиты, короче, все, рафидиты, кого ты не алавиты, спросишь, все кораниты. следуют Корану и Сунне, только Нет. у шиитов своя Нет. сунна, у тебя своя, у шиитов своя. Вот в чем разница. Это ты так считаешь? Тот, кто в исламе? Сейчас допустим, шииты, есть здесь кто-нибудь из шиитов? Поднимитесь, У меня разъясните там. у меня такой встречный вопрос. Ладно, Никархо чеченец. Я вижу здесь 3 еврея, да? Ну, или 3, или 4, я не знаю, сколько вас тут. Один остался, походу. Ну, или 1, или 2 остались, да. У меня такой вопрос к евреям. Мы-то чеченцы. Вы там был вопрос, типа, какой... Нет, просто смотри, вот то, что ты сейчас Вы говорил... сказали все, что угодно, кроме контраргумента на мой аргумент. Ответьте на мой вопрос, пожалуйста. Я вам ответил на ваш вопрос. Я сказал, Нет, что вы не ответили на любой мой человек вопрос. не имеет права Гор, интерпретировать по смотрите, своему усмотрению. Без интерпретации прочитайте суру и сопоставьте с реальностью. Я читал эту суру, там вы вот совсем Смотрите, напутали я слова. вам Я коротко не знаю, какой объясню, перевод вы используете. чтобы разрядить немного обстановку, я коротко объясню вам, Гуар, вот вы задали вопрос по аяту, да, там, и этот человек говорит, я не знаю, но это все правильно, но я вот не знаю, нужно спросить у каких-то этих исламских ученых. Но то, что это все правильно, я точно знаю. Именно так. То, что Коран это истина. Да, я никогда в его этом не сомнений читал, нет. У я меня не лично знаю, в этом сомнений я нет. его не могу интерпретировать, я не могу его познать сам, но то, что он правда, это точно. Вот так. У меня такой вопрос. Вот Нет, ты сказал, что ты чеченец. Подожди, ты сказал, что ты чеченец. Подожди, как Леон. может быть Ты чеченец? там... Подожди, Лона, стой. Как Я ты могу можешь быть ответить, чеченцем? Леон.
Ты уже задавал этот вопрос, я хочу на него ответить. Ответь мне, давай. Да, ты понимаешь разницу между национальностью, принадлежностью к какому-то народу и религией? Ты разницу понимаешь в этом? Прекрасно понимаю, вот ты не понимаешь. Ну-ка, Я прекрасно понимаю, но ты, видать, не понимаешь. Говоришь, почему вы чеченцы и почему вы мусульмане? Ислам – это религия. В исламе только два народа. Это уверовавшие и все остальные кефиры. И все кефиры. И все остальные кефиры. Ну, вот и все. Кефиры. А что мы будем делать с этим хадисом, когда сказал, что ты не имеешь права гордиться своей нацией? Или ты пойдешь... А кто гордится своей? Пойдешь хрякнешь у своего папы. Нет, смотри, вот этот вопрос задавай ведущему, да, который говорит, что мы чеченцы, мы не должны быть арабами. Ты сказал, что ты мусульманин. Я мусульманин. Я мусульманин. Да. Чеченец – это национальность. Я нигде... Ты слышал, что я гордился где-нибудь своей национальностью? Подожди, а тебе... Нет, ты не имеешь права даже говорить, что ты чеченец. Кто это тебе сказал? Кто это тебе сказал? Ислам. Тебе ислам? Где это сказано? В исламе Аллах в Коране говорит: «Я создал вас народами и племенами, чтобы вы узнавали друг друга». Говорит, что ты не имеешь права. Ты мне за ислам не говори, Леон. Ты свою религию даже не знаешь, ты мне про ислам говоришь. Давай я тебе задам вопрос. Хорошо. Моя нация – это есть моя религия. Ответь мне на вопрос, Леон. Согласно Талмуду. Вот смотри, я вам задаю вопрос, подожди, дай я задам вопрос. Один вопрос задам. Давай один вопрос ответишь. Согласно Талмуду, что разрешается делать евреям с неевреями, с лучшим из неевреев? Что? Убивать. Не, и кроме того, не только убивать. Где это что? У нас? Ничего. В Талмуде написано. Как ничего? Где такое написано? У меня есть вопрос к Леону. И убивать, и в рабстве его держать. Хочешь сказать, этого нет в Талмуде? Стой, покажи мне, где это написано. Смотри, слушайте, нам тут Талмуд, и Тора, и иудаизм вообще национальная религия. Евреев абсолютно неинтересно. Вам не интересно, но вы говорите за ислам. Еще раз, тут было сказано, что в Коране... Еще раз, алло, тут было сказано, что в Коране... Алло, давайте по очереди говорить. Было сделано утверждение, что в Коране Аллах говорит, якобы мы создали вас народами, племенами. Да, народ это... Надо посмотреть этимологию слова. Это общество. Да, мы сделали вас разными обществами и племенами, чтобы вы узнавали друг друга. И самый богобоязненный из вас перед Аллахом, там, самый лучший богобоязненный, короче. Но в этом мире есть хадисы, где сказано, что в исламе есть две нации. Есть арабы и аджамы. Все. Пророк Мухаммед говорит, что Аллах создал людей и разделил их на две части. Хадиса, ты лжешь. Когда пророка спросили... Если я сейчас его приведу тебе... Когда пророк сказал саллаллаху... Алло, если я сейчас этот хадис приведу... Я тебе сразу Если приведу. этот хадис я сейчас тебе приведу, что ты после этого скажешь? Я тебе приведу хадис. Контраргумент. Ты мне не можешь хадис привести, я все хадисы... Ты не кричи, давай приведи свой хадис, я тебе приведу хадис. Хорошо, если я его... Ты же сказал, что такого нету. А я сейчас тебе приведу. Что ты тогда сделаешь? Приведи мне достоверный хадис. Давай. Побреет. Что он сделает? Что он сделает? Что? Усы твои побреет. Что он сделает? Если ты мужчина, иди побрей Вильнюс. Приезжай и побрей меня. В ТикТоке я знаю, вы все за шейх Мансурами, фотографиями там прятаться, герои вы все. 3 года уже вы ТикТок воины меня задолбали. Вильнюс, вот один, будьте мужиком. Аяза, Аметти, söz naravne kame amadiye paspas somayarol. Şeşta bu aşırı hakkını Vильнюсе. Höga baronus, sotak watson, Вильнюсе haoli tsakson, dağavati takliş. Полицию заехал. Boz, şu TikTok çürtem şu уже guardina, şu oldu TikTok.
Хой борш вала хаули Вильнюс я сюда да де что, камянин. Он TikTok чувак, короче, геройство, да я цаетон, котам аумерил. Котам айо. Ай, только ты, что вы, ай, поймочь, бак, короче. TikTok, برش حداوات حبورش ولا عن جواب دي سيجر ويلنس يعون ساعة أولي حداوات بوز جواب دي سيجر مسلم ساتوي ويون ساتي فاميلي قد رجديني باسبورت سيري نومير يسيو مسلم ساتوي ويون سا فاميلي إيميا по паспорту Сейхан, Сейту, иншаллах, сот его получу рома. Бессмертный ваш. Öyle. Бессмертный ватсига. Поздно, пророк, так я, чуч моя, лартия, дистрил. تاخيل بيد بات هيولي دايولي Так, шавек овасес кучур аккуратно. Тем, да, есть, если в тем. Я просто сейчас чуть-чуть занят, и здесь 1000 раз мы об этом говорили. Мы уходим в темы разборок иудеев и мусульман. Нам это вообще не нужно, да, не евреям это не нужно, потому что они миссионерством здесь не занимаются. Пускай там все, что угодно. Так, извиняюсь. У нас тут темы нету, как бы, разборок иудаизма и ислама, понимаете? Ибрагим, можно мне обратиться к тебе по-братски? Можно. Зачитываю, подождите. Пожалуйста, пригласи его. Подожди секунду. Один момент, он что-то искать ходил, сейчас он выскажется, потом... Да, зачитываю. Сунана Тирмизи 3607. Со слов Аббаса, бла-бла-бла, ибана, что когда он передал посланнику Аллаха некоторых глав курайшитов, слова некоторых глав курайшитов, которые плохо отзывались о его происхождении, он зашел на мимбар и сказал: «Кто я?» Люди ответили: «Ты посланник Аллаха». Он сказал: «Я Мухаммад, сын Абдуллаха, внук Абдул-Муталиба. Воистину Аллах создал творение и сделал меня в числе наилучших из творений. Он разделил их на две группы. Араб и аджам, арабы и не арабы, и вывел меня из наилучших из них, то есть из арабов. Он создал племена и вывел меня из наилучшего племени, сделал для них дома, семьи, и вывел меня из наилучших, и я лучше них по сущностью и происхождению. В исламе есть только две нации. Нигде в Коране, нигде аятов вы не услышите какие-либо нации. Религиозно иудеи и христиане названы. Все, остальное араб и аджам. Все. В исламе существует только две нации. Если ты мусульманин, у тебя нация, национальность, община, народ – это умма мусульманская. Ибрагим, нет вариант их добавить? Так, четко сейчас он объяснил. TikTok что, петушиться только мадаешь? Внимание. Делал. Подожди, антитеррор вас пришел у вас. Так, вот этот Элай хотел теперь высказаться. Давай, говори. Ибрагим, можешь этих двух парней добавить? Двух могу, только петушиться, прошу, не петушиться. Они же оскорбление на оскорбление ответил, он же не оскорблял никого. Нет, это он нормально тему, когда начал нормальную развивать. Тему, вот это, они разговаривали, но это... Перебивать, момент свободно. Он начал, когда объяснять, там пошли вот эти нападки, короче, хаоры.
И петушиной темы, забудьте про эту петушиную тему. Нету никакой ни игилщины, ни хренгилщины. Для чеченцев никакого игила нету. Мы срали на ваш весь игил, понимаете? Бяхмобилаш, я извиняюсь, что как есть высказал. Мы Потому не что исследуем этот ИГИЛ вообще из-за нас, то есть на нас паразитируя, сделали русские вот этот весь ИГИЛ. Поэтому мы срали, понимаете, самой высокой башней, вот нашей чеченской башни, оттуда. Я извиняюсь еще раз за то, что как есть высказываюсь. Поэтому вот эти петушинства, они нам вообще не интересны здесь. Если кто-то хочет дискутировать, понять, что происходит, сам понять вообще, во что он верит, как им управляют, вот добро пожаловать, сюда заходим и общаемся, все. Но их слова ничего общего с ИГИЛом не имеют, брат. О чем ты вообще говоришь? Я знаю, я с вот этим вот общался, там, Лёва или Лёва, кто он там. Если честно, знаете, что... Свободно перебивать. И кого-то хочешь добавить, скажи, я сейчас добавлю. Добавь лона этого обратно, пожалуйста. Вежери Сугалау и он ушел. Сообщений, Сорезва, что на самом деле. Нохчоу, не надо его оскорблять по вообще. барабану, да, анрезуат, бусо буё. Где усо, бусло усо. Да валата, кайшвакт, шайгул, сагиоти, айпэмар иэти. Бешт илялш, маря бозудришт илялш, халгиян доца далуш лилш хилил кут, ма пэмар винилш, вот верезу. То да резу лауэца. Вообще, вот видишь, как он меня оскорбляет. Не, он просто, знаешь, у него, он с другого... Он просто, да, его можно оправдать. Смотри, он с другого ракурса это видит, все, понимаешь? Вот он на каком-то вот небоскребе, да, там какой-то 100-й этаж, он там на этом 100-м этаже сидит и все вокруг видит, все там районы, все, короче, я не знаю, даже соседние города какие-то. А ты вон там где-то на 1-м этаже, и ты в окно выглядываешь и видишь перед собой там стену какую-то, да, там в лучшем случае, или магазин какой-то, и все, больше у тебя видимости нет. Поэтому он со своей вот этой колокольни, скажем так, оттуда тебе это высказывает. Ну, я, конечно, против, нужно, чтобы ты понимал, о чем речь идет. То есть то, что он говорит, тебе нужно разъяснять сначала. Вот такая здесь ситуация. Потому что он просто, скажем так, озвучивает хадисы и аяты, в которых сказано и про педофилию, извиняюсь, и про изнасилование женщин, и про посасывание всякие, молочное братство там и так далее. Поэтому человек, который знает это и еще следует этому всему, он к нему как петуху какому-то, по-другому ты не обратишься. А вот кто не знает, им нужно это просветить всем. Цундел, сосан 72 хилвиез максимум. Потому что еще и дерьмо. 21 234 хадис говорится очень просто. Мусульмане не имеют права гордиться своей нацией. А если он гордится, он должен пойти укусить честного отца. Теперь я спрашиваю вас такую вещь всех казахов, узбеков и тех, которые чеченцев. Вы в одной стороне говорите, что вы мусульмане, а с другой стороны вы говорите, что вы чеченцы. Так я спрашиваю, вы кто? Кафиры или мусульмане? Потому что, смотри, нельзя назвать мусульман нацией, да? Ну, как сказал антитеррор, говорит, это из ума. Окей, это можно понять. Но опять, это не нация. Вы кто, я спрашиваю? Вот когда поднимаются мусульмане, вот ты шейх, да? Сейчас кричал, махал лифчиком здесь такой тоже. Говорит, ты кто? Или ты без? Ты кто? Я кто? Я тот, который ты не сможешь ответить на вопрос. Чем я не махал? Извините, можно мне что-то сказать? Подожди. Ты говоришь, что ты чеченец. Подожди. Я спрашиваю такую вещь. Я задал вопрос, дай пускай мне ответить, потом ты дадашь. Вы говорите, что вы чеченцы. Подожди, вы говорите, что... В первую очередь. А вторая очередь кто ты? Чеченец. Значит, ты кафир, получается, да?
Не кафир. У каждого есть своя Почему? национальность. Тебе Мухаммад сказал Почему стоять. миру принимают Тебе ислам? Мухаммад... Закрой свой Я рот, тебе понял? читаю. Я тебе читаю. 21234 хадис говорит тебе четко и ясно. Мухаммад тебе сказал, что ты не имеешь права гордиться своей нацией. А те, которые будут гордиться своей нацией, он должен пойти укусить член своего отца. Леон, давайте, я Леон, тогда так. Горжусь своей не нацией. гордится, что он чеченец, Леон. Вы что мне говорили, Да, почему? Вы да, должны он как четко раз таки- определиться. Он как раз таки не гордится. Когда он говорит, что он сначала мусульманин, а потом чеченец, это говорится о том, что все, что в исламе, да, для него первично. То есть, если у чеченцев, например, нельзя двоюродные браки, например, да, там, скажем так, жениться на бывшей жене брата, короче. Ты не турок, чтобы То- жениться на один двоюродной момент, не перебивай меня, не перебивай, я мысль доношу, что происходит. То он сначала, который мусульманин, он сначала придерживается ислама. То есть, если в исламе ему дозволено на двоюродной сестре, то он сначала это выбирает. И лишь потом он чеченец, понимаешь? Почему-то я не женился на двоюродной сестре. Я женился на Значит, ты сначала чеченец. Что-то у тебя, значит, не то там тогда. мусульманин. Я говорю по-другому. Девушка не может быть наполовину быть беременна. Доброго Вам вечера. как мне говорили, что война в марте. Или там, Ну, или здесь. Подождите, услышите меня, ребят. Так, Леон, Или тут там, у нас или здесь. такой взрослый чел, человек. Ты не женился дайте- на двоюродной сестре, Алло. потому что твой отец, твоя мать, твоя бабушка тебе бы дали бы по шее, если бы даже ты вякнул это. И ты это знаешь прекрасно, даже не даешь себе об этом подумать. Но вот, я еще не закончил. Но вот уже твои дети, которых ты по своему исляму, ахлю сунна валь джамаа воспитаешь, уже будут друг на друга кидаться, твои двоюродные, у твоего брата дети, и твои дети уже будут жениться. Если, не дай бог, твоя дочка и сын твоего брата останутся наедине, то у них обоих сразу в голову придет шайтан, который третий среди них. Не придет, не переживай. Ты там свечку будешь В смысле не придет? Посланник Аллаха говорит, если мужчина и женщина остаются наедине, то третий из них шайтан, а ты говоришь, не придет. Ты вообще мусульманин? Ты заблудший человек просто. Ты заблудший человек просто. Еще раз повторяю, посланник Аллаха говорит, что если мужчина и женщина посторонние остаются наедине, которые не являются махрамами, то третий будет шайтан, придет туда шайтан. А ты говоришь, не придет, ты противоречишь своему... Когда я что-то говорю, пасть надо закрывать, пока я не закончу. Ты что, против своего пророка идешь? Ты против своего пророка? Да, я тебе расскажу сначала. Что расскажешь? Ты только что сказал, не придет шайтан. Придет или не придет? Вот чтобы не пришел шайтан, не надо единяться. Один момент. Вот это уже ты признаешь, да, что с двоюродной сестрой наедине остаться нельзя? Конечно, нельзя. Вот, уже все, понеслась. Все. Твои дети женятся на двоюродных, все, понеслась. Не женятся. Да. Ибраим. Хайзон. И Луна, Аллах, если они никогда не женятся, и ты так уверен, право жениться, и они настолько родственники, то почему если ты с сестрой родной останешься наедине, будет третий шайтан? Об этом история умалчивает, я не знаю. Что ты смеешься? Тут что-то смешное я не могу понять. А у меня нет сестры просто, я не знаю. Ты полупокер являешься толкателем идеологии, который наш народ разрушает, и ты еще смеешься, полупокер? Да, разрушитель, может быть, да? Люди сами принимают ислам. Доброго вечера. Никто не толкает их на это. Ей, там классического местига, что ночи, два глушь, душу войны, два глушь, душу, да, чего хамелаш, я. Включают микрофон сразу, когда... Так, вist hulshog, soburde, vist hulshog, best of the best. How are you?
Просто у всех включены были, я Ибраим, всех Хамада, выключу. и Ибраим, Хамада, أصبر ديردو وشوي أنا يستخل شوال وينخ باش يستخل تاني سو وقت. والله خشوا ويستخل شمدات يجمع وقت عجيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Собор Халлар, Сацу Шусун, Цаха, Шумыл, что у вас у всех микрофоны включены. Выключите все микрофоны. Говори, вот, все, выстрел, все, говори, выстрел. Выстрел. ميكروفون وتاعه وشا. Vai noći duboć, o noći, vai noći, ali dogleć, o kamioš duš deš, da, vai kam halakliš, du tunde ta da diet boš, da kamioš deš dušu. Hodenta kačač, vai hamud ja kinti tudinta. Vai din wodol, din wodol. Sufis Mütja. الدين ثغل عرتان دوي وتان خلدو نوح Sufis شركتي عبويا. Всех молодца, всех молодца. Иронизировать тогда, четко дадел до вопроса, четко. Четко, все четко, план. Все четко. Никакого ислама чеченцы ингуши не придерживались. Чеченцы ингуши ездили на суфизме. Он жуа плюш мау и сауш. Микрофон, да? До конца Не, он жуа плюш, ты уже задал вопрос. А все, давай, жуа плюш. Еще дискуссию вести, что людей вообще не завлекайте сюда. Что дуашиваете? Микрофон зарубить мой ваш? Таша, и цатай. خاطر دي عشان болтать مش حقونك ولا نحكي ولا جمل وقت تبرك مغناطية بوصل في بغوات روحتي حاجل أصحى هنت وقرون كشور هاي خاطر أنت يخت ويرزا أس ويخنون هنت يوني هاي خاطر أنت يخ ويرزا بالنتين خاطر له ميكروفون وتاعه وشا. ميكروفون هلا لتي هاي خاطر دي هر кучуа просто هر балабольство цае зарсун ца сиет свеш вож сиет свеш та сиет нормально хаттер жоп адагыт бар ул ала тип топ ала وشا يستخل шмоври. Что цель, у меня вот вопрос был, цель будущего танка качка, что и будем дин дадях чалич. حتى حوابروس إيش ده تردوحر حرلا أدوحر ده الخاطر قيد وده هنتالت صابردان إشته يوقيت ساقيسلوش أحد دل الخاطر هنتالت بوصل دنيا خيل بو نوخشي إشته أش حديث رأى تأخوي إشته خيني му بارا. То есть на русском языке, как будучи мусульманами, если вы тут как бы с таких позиций говорите. Да, не, почему у нас публика, у нас большая публика, поэтому. То есть как мы могли, будучи мусульманами, вот так вот сохраниться, вот так вот дойти, короче, до сегодняшних дней, да, в таком состоянии. Вот тебе вот этот Вендетта отвечал четко. Он тебе говорит, мы вообще не знали, что такое мусульманство, истинный ислам. У нас была своя какая-то религия, основанная там на христианстве, на часть иудаизма и часть суфизма из ислама, да, там, переделанного там под турков и так далее. То есть истинный ислам мы чеченцы узнали в середине 90-х. Халимов есть такой, Удугов, потом Темишев, потом Умаров, потом, я не знаю, Яндербиев. Вот эти вот люди, они совместно с Дугиными, совместно с партией Исламского Возрождения, которую создали при Советском Союзе, они вот эту исламскую карту разыграли, и именно вот из-за этой военной ситуации, как бы через вот эту идеологию, через эти приемы, они подавили нас. Все. Дальше продолжаем. А цель увидишь, хорошо, подавили. И там увидишь цель полностью, без дадях, там безбожник штараешь, что вы, там, тунде лышу, там, вот там спаси дараешь, что но там, вот там душу, вы зубишь, там, по всему миру, там, нахвилш, бу, динахдоль, ашшугла душ, вот дел, там, дахиет мегерду бош, неправильное, вообще неправильное понимание.
Во все тяжкие. Андеш, мы будешь там. Шигладуш, мы будешь там. Там, да хэч, что Европе, хэч. Да сатия микрофон свободный, а хода хабо гладуш похож. Хузам бат, само бо хам хабах пуза развратия ба, хубах. Ой, делах тиштахач, дуй, вы адам, делах тиштахач. Делах тиштахач, голубой хелез, я не пойму, делах тиш. Делах тиш больше. Подожди, тебя что, на пацанов тянет, что ли, если ты в Бога не веришь? Идуючок сохвек, то есть это твой моральный, твой уклад, твой внутренний мир, я тебе объясняю. Алло, 29-й, мы с тобой ругаться будем. Я тебе просто хочу мозг твой завести чуть-чуть. Если ты не согласен там с какими-то там моральными или нравственными какими-то делами, тебе не нужен там кто-то с палкой или дубинкой, который будет тебя там останавливать. Наоборот, это плохо воспитывать рабов, то есть ставить какую-то эту угрозу с дубинкой. Ты сам должен понимать, почему это плохо или хорошо. Почему людей убивать плохо, почему осуждают, да? Нет, ты кто не мораль стоит, коротко ответить, да. Ица твой бусал обязки, давай, дело, дело, тирер баня, Тип-топ, свободен, секунда. Хадица ляха, и суфизм, и христианство, ислам, Айдел дахса то свободен на кост. А юцак простой тема я царь, цакет чолом, хокет гаер чола, цахета ждешь вола, дискутировать просто. Амел деш. Совистел уэла цаолит, связнование камел да воло. Юца правила дискуссии юца, свободен на кост. Парадокса дахки, парадистуруе, ошах киетвой, киетрячла, да это просто болтатин. Царя качола, хайбалта, да и дарья касно олоиряцу. Жабо и суфизм, и христианство через отречение. Собор. Давала на вас свободец, а дю чорсо, чоршварт на буан, он осваивает конец, пока мысль да элха и халуах каруе, это он как бы адекватный для дискуссии. И суфизм, суфизм и христианство есть, просто с ислами царни смешать. Короче, Иисус Христос уквен, Мухаммад пайомару арбош, хавеен. هيتسوق هر поколение, تنتقل أمني поколение, أهل السنة والجماعة خايتان وين محمد صغير ويدايش كويتك. إذا вообще تا نجس لا تا مشرك لا تا شرك لا ليلوشتك. تا вообще أقدر دقي جرا باقين عشلته شلا ويداي هنت حدين أهل السنة والجماعة وشت إن بصل دين دوين تو حوالين محمد حوالين ويزن وين. كده عدا إيشات ويتنس. نوختي والتجا إبايا مارفينا شيء تنا مثل ويش دعوة إيشات. Цена упцауль, бешт или алши маря болзудришт или алши, короче, шич маря, лубакуши, бешна гейнти обнаш бьеши кюгляц, льеши тия бешта хиш, беши, короче, туалерина бесконечно. Временный брак бош, сахум дуахеца, хаздуа, что бусобдина, проституцию элементарнейшие, дия, ахун ты бош, ласабш. О, пророк, мы давно были далеко от своих же, просто представь, даешь ногча, алуэлу, бехчуат цунти, бо, ногчоп. وهوني عادين حين يحتربل تخي زدرشان تخاجين دول دو قانيوت ستتو الله تخيك هر تخي شيت والده هدي أخ يهودي أخ داو بيتشو أخ نوتشيشو ها شيت والده ما هدية إيش شيء بدر تيرت هادي بيحكم بلاش الشام دار تديش نوتشي قيتا بات شيء ديا بدرتير اشتدا كوسواكات كادي إذا لوشة شيء تانشين ديان كروتش دانيس زودلات مقردو بايمر بيتشا ديري بس بتستعدوش نوتش نقايمش إليالين والتقى شيء مسال دينا اشتا ما يحكي نتونا بريمير ويش مسال ويش دعوة إيشات نوتش إتونا ويش ولا نوتش وات نوتش وقع إيميل دهم وصلهم شتو داخل سوفيزم حقا تشيرون بريستليت نزات ليلين وي دايش еврейский гусляр забой السوفيزم حقا تشلي خلبو وي دايش بات
Цабусал боч. Цер дела уар. Идея дуаша цегар хаден дуэн. Цери цахал жуэн идуаша миджа дерду. Дела тиеш барыш. Вяздан галер цега. Гил кук дар цега бахар цан туалети бан. Ше ук да хар дин болчута цануя хар цан. ديكشنا ما عاش بقى هقوى حديثة ريح كروتشي ويديش وينان واي يبوصدين يسوفيز حياة اللي خليتان ديكتو إذا بوصدين خليتان 200 لت 300 لت ماكسيموم نزات عدين دوي يحدى له وي ميلبول ديش ورنا نواش ناس ديوش الدنيا دحقا ليوش الله ايه هدوك واحد هرهم دادول دل هيتسي بيام داتس هيتسي بيام هخون نوا بوصدين شور اربعان زودرش ناس ليوش سون تعزود جنايات وبشي يعني فيديو از بوصدين ترايلش От бусабдин troubles lios ma boy zodre na a wi tita a shugla de net lies push. O der bat busab bosh na ya hul dochi twa masumet ya odek dunia ya ma do un busab wala wata homil wala ateist wala buddhist wala na lios imel dolum sho masumet ya masuqom shu qado a busab bari al hanas lios chersatur shu a wi tita یک نوچه چه برشتن او بیتی گوش سو جو نسل چاق بول بو زودری شتی گه خیل بو بوسا بوش چم توت نوچی Tamam megi marshal düşük masaya gavist omega da yok çok. Алейкум салам ва рахматуллах марш ойлоша. Чо, босам маситме ва ватсан маситсагме. Soğan ürter tanı ders ervah kanuat soğan ürter bu sol boş say avtobus diyen Moskva davan sigar Belarusi davan say melch granitso diyor vel say Avrupa have eno dawala hashwak sayış soğan ürter saytan tanı de kamel tanı metya saytan yetan boçoş yah goj iş soğan dak ason etya i dir qale sa waqish otek noqchi chwa sadina bu Что так хлобом? Отак цагла просто сайком контролоксо я ёлш. Сайн хаца да и танц ок эс даца да. Трамбол свеча ворота. Поел ты они котам. Поел худа юел ты. Больше я такой-то, больше. Итальянцы сурти але чокае вахе соел худа юел котам. Батиста. Да я раньше вакцаюсь, короче. Таиланд хунцаюется, ладно, чеченцы. Стоп. Хажал кучуа из-за Ладно, а иш бюркам дубо ногчиш ислам ден қияде. Так, sabırdı. Leo Maşo, Leo Maşo, kanalda. Хажал кучуа тип-топ по дичен темере, вот эта тема, не отходя от нее. Просто объясните, да, что вот эти люди, они думают, что им нужен какой-то надзиратель там по голове, который их стучать будет. Если такого не будет, то они во все тяжкие там начнут, короче. Это уже такое, ну, скажем так, в современное время чуть-чуть неработающий механизм. То есть тебе не надо никого, чтобы по башке бил. Тебе просто, если ты хочешь, общество нормально, морально, нравственно его воспитать, взрастить, я не знаю. Это нужно делать вот так. То есть объясняя, что вот это плохо, что вот это неплохо. А говорить, что там тебя кто-то по башке ударит или делать барыгу, да, из этого, из какого-то человека, да, говоря, вот ты сейчас пойдешь там, кому-то милостыню дашь, а тебе в раю за это 2 пальмы будет. То есть ты сразу начинаешь в голове думать, как барыга, как предприниматель. Ага, я сейчас пойду вон какому-то бедняку 20 копеек дам, короче, а мне 2 пальмы, короче, в раю перепадут, короче. То есть это очень плохое воспитание барыги. Оно так не должно быть. То есть мораль, какая-то жалость к людям, гуманность, ее нужно через себя пропускать. Это более правильно. Ибраим, ходи он со. Хайз. Соц ночи чур, короче. А дешо адала соц ночи чур. Ху один ветхлита. Шехайлу один ветхлита соц ночи чур, да, что еще? Без говори. И вообще тем,
Хуза даведди, хаведди, Адею, личности адею, ши. мордварсна, ворк, блядь. Динца. Harma gita düç malat, hiç malat var gita mal yazış. انت شو وقت شو اسكمنت عادي دي ويزيني İbrahim tam xattu alırsa. تعمعت ما دوي نيا انت تعمعت ايش تدل جواب دي يزس نيا تعمعت قال تعيوت تعهم شو مات دو شي بور شو تروح ولا بيرنس تعهم دايش وقدين غريتاس وزنوت جو عميالبوك نو هينز دي سونسا Han mi çagu şey komentarış oku sonum tuguyuş han mi çagu şey. От Вильнюсе, лучше огуй, кто хочет до Вильнюса доехать, я вот рекомендую всем взять сейчас вот листочек просто, там, А4, без разницы, листик взял карандаш, ручку, фломастер, без разницы, и написал на нем «Я против бутылки». И возьми вот так флешмоб, сфотографируйся с этим и запустить. Хуэл бэр шумятся, все, хинохчик оман, Истанбул, кентич, короче, юж бухтал. Вот возьми вот этот листочек, я против бутылки, я против того, чтобы русские сажали чеченцев на бутылки. И запустил, все. После этого Цахайнла, Вильнюсе, Пакистане, короче, да, Пятигорске, Ханлу, чего еще. Докум, голубойский, тем наш бирки, хума да, цакай, квячо. Таджим от порно, махияж, гей порно, махияж. Что уже говорили, он да, маршал дольше. Парма цажа, уча, вай гладу шег, зудри ке, жима боки хек баке. Хайдин лело шуаца, хайцадин дехар ло цахам лело шула, но он просто бери да цузыз да и эсбо смотца бич, цажим хай حلارة حجارة هاي سكيز كنترولي بروس بيحكي بالله هوخشوا ايش لدوا هوخشوا ايش تادول هم مدر تدي شو تدولش نه هوخشوا ادوت دا هوخشوا ادوت خلچه همتگي حبي كان خلچ ازودري بات تر شيء غلط دو ازودري قويق هوخشوا بيهل دوتك تايش يعني لا دويرسك السلام عليكم لون وده حاجة هون حيقمة هوخشوا بيومو تبيت بوش نيس با هوخشوا بيومو просто аху и само تبيت اما بوصل دين بيوت شريناها إيش عمدا تدي تدول راس إيدو شو دلا يا سوق بوغا كروتشي وي مسار وهر إفير يوتش مالو بعد يشرقت بوصل بيجي بحت شو لعشبو دينا نانا كروتشي تاي زوش تاي هلقا يجيسكي ومشي زوتا باستانا تغاس ونتان هو خطيا بتان سوم تغا هم داري مش عقوش تي هم اطلاقا كمينتا تشات گوشيات ياتي يش تغا نهم سقما مش عقوش تي هم شلون صبر شجاع سعد استخدام поэмаря возьмите даха иншалла 109 глава продажа рабов баригма ли поэмар отмаштовш 2229 адрес дом хажа да ночи мате возьмите даха. Однажды мы сидели у посланника Аллаха и сказали: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленные, любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семя неулона?» И тогда посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это? Вам ничем не навредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится». Что дахка еще. Сам Олег, вендетта, а дюшло, сам ты тешу перо, да, а мичуриш, и хмуш. Соати дуечу, Бухари у. Ну, и Бухари, сам лита. Бухари, 109 глава продажи рабов, 2229 сахих хадис. Акцамали тасок, хаан велвала, удажа. Любой что да, сапал да базин, Бухарец и один чан, а и пал бицук бош, боцо ищет и один его. Оквертон декуацуации. Ну, кертон, ахдюшло, Олег номер дали. Гавай, что ты хочешь, да, связь дака. Эльон номер, ахду цанно, сапал базин, Бухарец и один чан, а любой хам бицук бош, ва ишнах, ишла на его. Оквертон декуац. Оба Allah işte прикидывать для шо. Кертон دي كمان صحيح حديث دالين سايقر حديث دالين best of. И ему представить до Аллаха
Саудовская Аравия, Катар, свободняться, цан секундан сөз наравне малена кост. Давай. Египет, Аль-Асхар Бош, университет, вичо знаменитый. Сирия, Ирак, Египет, вот массу бусал бачхалк шкайол и библиотек, бусал университет шкадол, и ца сахих бугари, дат идентичный дол. Чучу виндетас, вот массу дерек дуньен чуа, библиотек чуа, дол, сахих бугари чуа, и переписать дашь, му представить то. Ответить Тойон. Хавел выкамел. Ладу, что хата дальше. Allah بصل باش وان شويه خلاص حيان بيعشوا بصل باش وي صبردين من ده ما ترلون царат Бехтон Билайш, тахум элитинш, дить слосуны, в начале, в середине, в конце повторять, да. Все, кто здесь матерился вообще за всю историю на этой площадке, матерится и будет еще впредь материться, полностью ваше вот эти вот русское сапожничество, вот это, амин обратного, полностью отправляется назад. Так что, кто не хочет мазохистничать здесь, поднимается, нормально общается и уходит. هلا что انت best of the best ايش تحبصل انت صلاه انا ماشي جودي لا تقع اسلامski تقول مثلا تشو وانا صحيح بوارك книг лайш сонори тучур хакти и что я номер тир хадис. Ему представляют, да, он это, короче, супермен уор, белуор, бог уор, Аллах уор. И растолковать, да, цеха и пармат, кайшу, цошин гуштек дючте, да, цун и цехет и худа дазин да. В смысле растолковать, да, хуга до тебя шарх. Ибн Хаджар Аскалани, حضرتك ابن حجر اسقلاني حقيقة شرح رستالكواني دايش تيجا تعال ازني تياتقوس حديش شو عديك دوك تيجا سوق إخاطر إيه أول شواتر سوق طول حركة تعال شور سوق وعلى شور تلقوات داديش داتي حديش دويستك تلقوات حونسا هم يو دشر تقي ترات يوقع تلقوات دايش إذا سوق على شوك سوق وهي طول حركة ديشلق أما دري تسوق بين يتعنوا مليون حجبه شوم دري سوتون همون أتويتي بوار دايت وخل تيميوه يتون أتويتي لشوار سيوقع شوين إشت أرابيون ديساي سوقت والغيان لو تانو بريكيني تانو هاو غي كروتشي تاهمو تا قربازو например تانو أس например أهل تانو تبع قربازيش قربازيش редакция تقولها وكنيجين قربازين كنيج تاموها بيتشاتت ياش редакция تقول تبعز لا يقول Ну, и кур мабацо бич бекцуна да асфаг объясни. То бич бо кур хабусал динчурбу. Иду проект то бо. Ну и асфаг али тасог инцуна. Суалгер чуан цано хумадазой. Дазадазой шинмале, например, дадазичкой на. Дадазда тамо тахом бусал. Ода ажасог али тиш объяснить сади чукетер мада цано и дадазой. Ибн Касир или بوار عديس دالين. تدلوا بوك إدبوا اشتلهم ضيعوا دقوق تدلوا تدلوا بصب ميالو университет كايل صحيح بوغاري شايو كنيش صبراتين تشعوك تخيط للوي أما بو أيو باز أيوشو بازش تقول реальный мир أو фантастики يشو Цунда сог отвечать деш вог объяснять деш вот цакеч бекш битаг юха объяснять деш вот фантастики يشو от так номер хашие коня уй твояло номер цунах твояла не статья вау это любой бусоп университет холи магазин холи а те шел имам холи те вон цунг сая буари номер даготи хакун сон гвачди ола он гвачди докцун из Ода асок алгерчо гуда алца витсо вот дуга. Сог алгерчо это хам дазо швек буй например чо цун любой цеязелда аль-Касир аль-Хатаб ху цеязелда Неужели что ишь тадазин любой цетин хам язычкой наш потеши гула. Сколько дикват ой вати. Ладно чё я чё вы вообще. Кемасу за диес йо. Кемасу за диес best of best. Ибраим, ассаламу алейкум, хош нишуцу. Хабуарша син хажла ишт олон век. Хабуарша стима хуйло. Вауан Бухари, Сахих Бухари, Каптарчур. Цалубой хадис дат и хуйцар дат. Буарша стима хуйло. Валун хитан база да массу Сахих Бухари чуро. Дуния чуро мелдолла. Хадис хитан валун массу чуро зарас. И хитахич камелдеш модаш уча идеясым чук дүйчдек. Dayalan, dayalon te tayan avçur, dayalon aryan avçur, dayalon te tayan avçur.
كوتا ما ميريو السلام عليكم. وعليكم السلام. إبراهيم خوي شوية. خشو ما شوال خزو. محمد وانسو يسيشو. Heinz, قمل دين والله دي كويزو. حمل محمد لسه. سفلير مونتيرو. ما было сейчас ищет Алана станума не алдуйку юю хундичту. Хохчур ладу гархуай бац цан ищет видимо создать я шу и типа инша цакиеч сан юю ай даши ялга юаш скулит даши интох trouble на нета نوختي عودل مغيتيها كان هرش إيش شيء قر تعبريتو موت دياش بخارس يلا بوش شيء قر يازا دياش ديش بوشن بوشا فيدي ما سازدوات دياشو إسبوار شوت كوتا ميوز تندير يال دوشن تنبياك ما بيلاس أشيشت ألا Видишь, валаха, микрофон, да, ну, ты, алла, ты висту. Брат, у проблемы расширчикся, так цепирся, резко чуем. يصحي بغاري خدي سكواتش دي بقى قوم نوختي ما تدقق يز جن يومش خوش منات ناوس دوات راس كما تنوختي ما تدقق تغات إذا خلاص بعد جلش он не владеет, если честно сказать. Иван Нагос, видите, лолуха локи, сондик кое-что и Нагос. Просто я связывал он с Юпином, Samsung телефон он еще раз, например, ну, там он что, спор сейчас, прямо эфира, вот заказываешь здесь мечтать. И شو ده اشتناق قاولنا خلقوي ساكو بوش هو يقوم يقعجو دق بيرجن عيدين تاني اشتم شليدي عينين تاني اشتم شليدي بوش صدق قلو بوش بيرجن تاعش خان ويقوم يقعش اش تان نليوت تيش تان نشي ستويل كروش اش تا تجيم الله ديش خلقوي غير خيح لا ديش خلقوي خيش ويشو خيشو شو نخشي دوي نخشي دوي سوق وقرو بوش والنخشي وقتين سوق نخشي موات سينك بوش بيوش بأوتوح يوش تيجا بوصل دين دوش لا مغلا شو بوصل Сабар шу социал просто чувствую, что садило. Сабар я представиться модели о цахатар модели инфойга хата да хауи нохчи. Со нохчу зеруй. Все шоустры quite качрай наши угарюхи доата еще ялшо до шо ялчи вон хайва мари эт ялчсугиш тисаг мохи то. Изнис нас. خزن حاجة سؤال تقول حدشوا قدلا حدشوا قدلا يوتون إيش شقات شينا حدشوا قدلا يوتون إيش شقات شان تون شوان تون ديتوا وتوع داوي تون ديجت يالشوا ده شجعت يلا توي صبر ده تجيم يا تريون يلا يوتون إيش ما قاتش تون شوان تون ديتوا شدوات داوي يو تروح تون يو تون متح تون ثاني خلان شين حيالي نون ماري موخ يترورون إيش سك نوختي مويا إيش هذا برات Armat, конченый ублюдок, юка. Нет, ولا سلاسل عملوا. جوا بلودريا نقولك جوا خاطر مدلوك أدملا. وتجا خوي درا إيش تجا. ميكروفون عميات سبرديت حاجة سويوش تجهم يوتي أروده كارتاوات شيستوركش داغيتين تاكي قمال دياش هميرش نوختي تون تقاتش هاي از حاجة مونيسا ديلت عيدا ديل دول خاطر نجوب دين سبرديت دين عيواش قمال ديش مويا عيودين ديك يوا داقا خاطر ديلت نوختي دويا سو نوختي سو سوتين نوختي هين تحوي هوش دوي صحيح وهين تحوي هوش دو نوختي حوي كاتا ديلروي شيوغا يوخي داتا لا شقات شينا يا لا دوغيش هذا شو قيت شوات ناواس يوي
هذا تشوقية شوات هذا لا تقام عادية صدا وبشي قام عادية شوا هرو ده كات بوس يجوا تاقيوي كات وانش داري تدك يا سلام شو كان انت كات شيء قلت هرو ده كات وات سما وصوت جما جما وصوت سما أول ما تمشي ديتا أول ما تمشي فيلنوسا أقصى فيلنوسا قش طبعا إيتوس إيه لقاسيس طبعا إيتوس إيه لقاسيس فيلنوسا هو دالش دويتر دوا هيز يودع كوي حقوقي Дрезины, что ты хейн, короче. بس يك ما يك إلى ماتش تي أوبا اللي صبر دالج مستوى أسوأ ماتش تي أوبا اللي يستوى صبر دال إلى صبر دال بيرش نعجز شو كمالياو عدل ماستر هو نوتشي إلى نوتشي ويا أدملا نوتشي ويا أدملا Yo, ade şedildo ade patsana. Давай. Да, бэйдэ, обичао эле. Видно сял, никто за солнце. Нейтральный зоне, вала, нейтральный зоне. Сокабула, ухтайкала. Хуй, от срель, что дрезины. Их уэкш, короче, всегда у этого бун, свакзели. Реч того шуй на вас. Хуй, цапите мёцо, куча, цапешло, цакюгец. Хуахчегет, рельсы штеюлен. Я, чему? Тацэ мечэн багда гелчи. Хуйум цара. Да, чебуреш, хуй. Насри, шалош. Ваня матаинс, например. Выпью пиво, 7 тарань. Давай, начнем с этого. А что ищем, четко и хохшек, ваня матаинс. Хама езица, ваня матаинс. Том че хую. Бора. Крик балбе, шпох, как ю. Али, чалела. Как сади, баха. Короче, агаз вахтауш, раз, и едешь, короче. Еще до берцу шписи, а три еще до хую элч, и даял хумю элц, а хуба анду, и хула ночью. Ночью цагалар, дуп. Маршал, du ist хилме герду. Чу самуаттан бит эс бошье, да гата умна чуве нери участкового. Да уоллеги вендета. تيجا تاع فيسكول شوار فيسكليتيشي فيسكل ورسو وقناها يحتخيتر هو بوصل بواتع نوختي واتبوخش هو كمل حياة زيندو ميتشاديوش نوختش دوتشم دوي نوختش مات ديت بلبل بوصل بوات نوختي واتبوخ مو قاستوش دوش سون تام بوصل بوات نوختي واتبوخ كدو نوختش تيشي نوختشم تليل ديت دوتش دويتونكو بوصل بالكيال أول نشيل نوتش كيبر نوختشي أبروليتو هون تاج نوختشي بوصل بقولير دادكش نوختشي شو شيء غير قوق شيء هم تأوير زويزروي بوصل دين داغا دين هر بوصل دين داتوت سابر دل إلا نوختشي بو هم شاء دين دكش نوختشي شيء نوختشل دليلو ديش شروي هوك جازر شهر تاع بوصل بوات نوختشي وات بوخشر جازر تاع يقدر كان هم داي إيش بلش بوشوا جازري هو تاج بوصل بدين دوي اتكيل لا دويلن اس دين تاع نوختشي شيء توختشل داتقيحي هو تاج اس بوصل بدين وبوك حاليا ليلو يزرو نوختشي مرشاوتش شيء نوختشي ليلو يشوتش بوصل دينو هر باخون بوخش نوختشي ليلو دوي بوصل بوات نوخت تندل دوي سابر دل إيش بيتران سابر دينش تعمل تيشتنا ولا يحسن عوصلش تنا خوغ عوصلش انت بوصل بواتا نوختشي وات داوي تاع حلق بوصل ما تخلي نوختشي تاعش نوختشي تغلق غير حدي سريع دا تاع قبل بولناخ نوختشي باس تاع نوختشي باس وبشي تاع عدي سريع ايش تقول بات ايش اذا نو تيجا وين هوكش دو اذا هون دوتش دوت ناخ يحلق الشارع الاخر ناخ دوتش دات او تناخ يقام اسبوزوت هون تاع اتدين تاع شي لا حسيريا دا حجو
خيلا داغستان شو قوسا شيلوش كي برحو اسبوزوت هاي نوخشي خلش حو سيريا تعمو عربو شو تعمل يا زينير لو سيريا حجور موات نوخشي دينوس ديواتي غودي داغستان شو يالخربات نوخش ناخ ادور باتر نوخش شمش تاتورياتر ودا شو عربو شو بحكنا حو عربو وين حلق بول خير باتر بوصل دين داتش سابر ديال عربو شو بدل اوتخن مرشو واخا وق نوخشي تلا تشوت قوي اش تيدو مسخا دو ما تول خلق وخرجنو باتشنا دو ما تخل سانك ال يوت ونداج كيسنا سوام دات تولي خرت تمنو واتسان دل اخشا دات $10 دات زاتو هاينور عربو شونغ $1,000,000 شدوق حقيوش وين يشدو $1,000,000 وين كان دو دات هندو بوصل بوسك نوخشي وات سندو شدو خديز بوصل بنتا ديفيد ياش نوخشي شيلوش كيبر اوبل ها بوصل بيك نوخشي خلي لادات نوخشي شيكي براهم دوك استوش نوخشي شوك استويش تا بوزول بالك يلا دوالنا تا حينوش كي برليل ودوي اشي هوش داك ديز واش نسبة والله نسبة ديل دا بامدان نختص اسكجيني شيطان عجا اخشن دا طنبش بطنا اخشن دا представь تعب مصيري ماشو وكير تقيت شمداتر وبروليت والله جون ديكي لان ديلا هو قاميالدو بوصل بوتك نوخشي واتاخ بوصل بولا سي بوصل بحال هذاك مثلا نوخشي يلا دي تنخل شي هو نوخشي خل سون تنخ سو نوخشي وبوش خل سون تا ليش نخ بوتك سونش اوتريتي تشربت سوكر بوبوش ابو بشير غير وات ابو والد غير وات وقص خير وات محمد عمر عثمان بوخ يا بوخاري سوني اوتريتيت شخربت سوش دابوخ اقصو ولا سيكويرتن سواليو سو هدا غير شو سا اس بياش بولتام مرشو نوخشي قومان دو بوبتشاق والغير بياش بو ها بودي اسونا ساموا ويقول ها هاي مرشن ببيش وات حجي غير ددي شو دلنت اخو هدا دي ذاتو شو هو بروليت ويحون كيغن خود شاو بعدين دوش مالدو شاو وايتن شيغا اخ تشادو تو حقوسي داغستان قوس هون خاتي حقوم من يشو ما دا تريت بيت وام دابلا بات نوخ تو هو خيات تاتسيات شارتالنا نوخ شوك يا بوخ مش بولناخ بات يش يتايوت يا صناخ بوخ ابيلي اتانشيغي نخ توقوسي حابو توام تشوبخ قومني خياتش دات قوم بيش بات انخ قومي خياتش دات يعيدلخ بيش بات عيدل خلق خارجنيك باتش ويغيرتش بو منافق نوخشي ومنافق كافر شبوخش يلا مبات ارخيت سكر يقدر كلمش نوخشي و شون هو يشيتك منافق وي كافر وي بيزبوجنيك وي اتيست وي شو يت نوخشي شو جازري يقولت نوخشي القميلش شو جازري يقولت نوخشي حولي ارسا كل بوش نوخشي ارشيك يلا اسبه نوخشي يقش يك ارس نوخشي كنت يك ارس شري موغيك شلون دا شايق شين بيحك بالربوش هودا شو سوالا حوني دوتردوش يشري شاكي بريق يشل هر شو ما ديندوش بولاخن ارشيك هندبو بوصل دنيا حدوال نوخشي اتيوك يحدوي دات شو نوخشي دات شو بوصل نو هذا بوصل باي نوخشي وات بوصل بوات نوخشي هندو سبيسيال بوصل بالطوك ادوال حونت يلا يحلوش كي بريس بوزوت يشي رزدلت ليش حون سير دهم تسخن نوخشي وبوصلنا بولتر مليار بو تعرف وديات يش شو توك بويت عربي محكايت نوخش سيغواتي يش دات سونا بتلا تلقن وحتي سونا سي عربوش سولي الوتسلا نوخشين عيد الخرج دو شي ولي شي قوم بالبول نخ خرج شاش لورش بول نخ اتناخن شاش خرج ديخي شاني قصام مرزويوش يقوق دوش قام دل نوخشي هرجيز اللي يوق يرجوت هورش وين جوالكش داخ ادواش شوكر تلي لي نمبرش يوشيات تام مادر هوق حياكنا يوش تابش بين يوش خوزا يوكي يحتي يتش هورش خوزي بيحكي اتاش بوني بلار هورش كيسنا يوكي هو خوز بيحكي اتاش بات تاهيش بيت مالنشي اتكدير واريت غاسك شو حكايل غوشيروي تا نوخشي تا تبيخير بيتاجر دل هو مادت تا خوزا بيش تابل ناخيست بيستليوتش يوتش نخبوه واحد عين بطلك ليش يوتش بطلك وشو تجن ويتا هدو خاوي شي قوم دوغلوش هدو خاوي بيتش بوتش قوي ديندوتش تعمل بوت بيقرتون هم ماتسد واذا مشي زر بلاتات وشو شر ماشي اش
лицемер шхилел нил лиш ятсу нохчи ве нохчи ду лицемер шхилиш ят питчбуч да хиш ятсу велисо Массана мегек шуна магиш. Ва массана мегек шуна магиш. Ахел чудо поэмер ишедал бец вышел. Аллаху магинактун. Бусал шнахан магин Аллаху бец виш. 65 су 4 ayet 33 су 49 ayet. Indir wal jutki adek erderes. Jutki se koç gerçbara arbosam idin şey koç düşbalar so jutkşna reskhirwat jutkş şey peyğmer ter melvek ezerşka behken ter iş wen koç bu gerçbalar ezer peyğmer la khal kharta khalloush bolbais jutkş şey peyğmer priznawat bi bahi tabahwek şey muat bez bu şey gilkştela tabah tahum tabah ter ha iudeski religi koç yaşwat hanokçu wat bahi ter hokar habusul buat nokçu wat ba jutkş bahi ha şey din tawat ha iudeski religi qobal yaşwat iudes qobal yaşwat nokçu wat bahi tabah Süek pretendiyaş çayoter. Süek wahta tabakter. Süek gerse nokşol dayak yerç bat jutki. Tabakter. Hay gılkşdi ta tabak. Weçwa berjdan bat iş. Ser sinagog şiyat weçwa. Sa sun negruski. Do sun se qoman gılkş ulkş eger. Şen wahti uyez boşulç. İya sa lorda ter khalkhir dersun jutkş wahti. Ter peyğmer prizna wat. Ba ter buş. Ser şey peyğmer şoni suni koç bukş bat şey peyğmer alir boş yek şeyin wahti atabah şey peyğmer prizna wat bietabah şey peyğmer bandoş nokçuk ya nokçu yukmet güya hayat yukmet koy mu ya arbi bu boş peyğmer bu biyo khumi ya arbi gılqş itani wahkelunş bandoş du nokçuk ya duakhnek ta jutki peyğmer uş yukmet güya hayat nokçu jutkş çubakir sinagog shin sen wahti yaşdat soy ta ser duqırş eduqşdat soy we teri şlepdiş watsa Wen koç ölçdek idu din her busul duboş. Her busul boçek nokçi wats boş. Ha aksores sahul sahuman eger çıkış. Sahilkş eger çıkış. Son hor yurta imajkşini pitchu hujur şilin. İber diye şatsa de çikola. Ya parma jutkşa her bir şey yılın yara. Her bu koç ga jutkş bu erder we. Ta jutki sinagog ya ta şkola yats nokçi çu. Arbo şkolna şu muattam. Arbo şkoluk arbo muattam boş. Sig nokçi muattam boş bat. Arbo türdüş du. Jutkş sumadat. Jutkş twamtsa bin weteritrialni spor şat. Tamadat. Секунд была Вы раньше давно же 400-500 лет воюем, нет? Бештхоли. Gaski bu gaski yauna tam da adoş kam hano arbo hakir nokçul gil kulqlugar adak shabu emş biaş batstan arbo no terwen diaş de her var arbo her kahyok nokçul dayak şu eser şey Suriye haju ve şey Dagestan şu kus satek ve yaş watsaytu Dagestan şu kir terwel mu nach edineş iş bu أنا أوتوماتيك تشوش بوت أوتوماتيك باش تنقش بتغيرتر بوش أوتوماتيك باش تغيرتر تبيش بينه تبيش يوروب يا أبو إلا أبو قصبل تاتيش حولا حواتر حطوان بالموات بيروت أم بيش أم بناوش ههدو بيروت أم دبيش أوتوماتيك غالي يا أوتوماتيك تيش حموات شو عملوا يو يوروب يا هابين ليش بور نخ брат, خشيا. So, например, Дагестане русо, so тайпан билто он, Русо, хочу. иншаллах. Хасюрта, Дагестана, бывали еще, да, дис мегисон хас, короче, первый раз в своей жизни, а первый раз вот чуял носо, просто это парень вырсон, да, гейн, короче, ивалогом, давеха и походу, короче, там духом цараться, моли, и вообще он вырос здесь 20 лет, и Франция ашел, и 125 лет до удавол. И бахберш архалим был тама хеш даса амина дасар. Его ягил даже ягил как бы так. Но свара шура вообще вот ночью там был шайна, валла билла бар арбой дух бар кедер ас, например, с Дагестана авар, с нейтральный лел шур ас Сохас мухолдер, но дух докидать,
Ишгулдеш, вадеш, искомаешь, да, вас штани под контролем боришь, как бы, сували, что асиш гина томбин ватсо, сували, что вы танген, да, с положение муя, да, чуба, ребеш, короче, ще даже тейпунш хас, хочу тейпунш, да, и тейпунш, мичер велла цагаш был, нах, даже Коран Амина Батерш, даже Дукаеш, Аль-Бухара из даже Цун Хадис Хас, нахам, представляешь? А там ген Сона Хас, он духам, ну, сон ген не 48 лет есть, so хауну цута, моде ночи чо муссу мета, но со всегда моли цавер сади. Сон те баги том тебе баци, нах те багар, дука 45 беженец, такарта, вехнуам, том балу, чак балон цанди, соля шо, духам гинавен, деге дичук дацой. Просто, брат, они сока, моли, но та муда гая, вы мичер дан, вы муда, вы хадиш, да, та непонятно, та моли, та, да, просто вы инсис асуне хавок в возрасте вок парень моментом вот бакичан дикхе акигичан хас акигичан хунт хас царе даш хехим бим баца наверное хотя айбах беш расоли Европе бен молодой был 18-17 лет так сам вообще амахас они здесь гуляли ели пили ждать никаких каких-то вот этих есть. Нет у них жест, никаких перспектив бывает у пацанов. Цан вообще амада, цо парня, цан диз вечори без фестивали, сон диквы шпаре нуани. Ну ладно, но там ген нах бац добек шу Европе, ади только Нохчол диц нах бацуем, нохчол диц нах бацкуем. Дин дюч. Не, нохчол, чё, нохчол диц нах бацкуем. Мичер бям хеш бацсан. Сюда, на восток, его хеона, что ши вор течение, представь, дела, ворда, вор оливы, ой, ворда, вокцуну да, а ворда, хешвек, мало, ала, вообще, биуда, берш, та, зудри были, больше. Сам я дукуэр, арба элеркуэр, первый тем, я лакхил усо, джама тюк я. Хотя бить бата гуэцхен, всего общий бата гушун. Ах, нохчи бушун, ах, تيجا كرتشات جماعات يكشون عندك أنت بر كرتشات مايرك أنت عندك أنت بر لزابر سولي بوشون تيجا عربوي بوشون تركوي بوشون كورد ورشون تا كورد دغوشون سوي تركو بوشون رازني سوى أبشي بعتقوش إيميل لكش خطأ بالجماعة هيتش هو تا عربوي باو وين ما نمت وجنسون شلوت أنتيا أنجلي جانين جنسون شلوت أنتيا شيء دوت يا بر نوخچه دوت اتبوش ينس دوت يا انجليزانين تعلمت يا حكمت يا نمتو جمله دوشي كان تركش نوخچه دوت بحكات بانو دوت يا بوم نشيتر يا ملايات دوت يا خلوها يجيز وين ارمان يا خارجني احزاب دو غدير دوش در وين بيرو تمت احسن وين تملو اي بوربر كي يوروبير بوربر وين دوك بزليتر وين تبع كرك تندر انت شوي خارجن بون يا بوي يا خارج تخلكو يا عربو بحكر بوش مال بقر بيبكو عربو ملبر نوخچه ملبر سيري تسچي ببر وين ملبر دي سات كمي بعربي تسوير هوك ناغ وين بيتش يوتريشن هوك يحيات اردوك بول ناغ بطنك دي تي شوش باتر ناغ ادواش كوركيجي ناغ بو اتشجرا بچاق وليچي بچاق تكوليت ناغ بوش هوك ليلين دولم شدوي تابش سونا بو شون بوش بشخر بو هنا يحدوش ناغ بو هوك بوردو بوسل بوات نوخچي وات ها اشت استور دات نوخچي چو است ها ودو تانك يالدولور دات ونوخچو لردير دو يوم شك دلوتر دات وي وخير همرك شي كان هو ديت مكان ازورات وات دوخير نوخچي شي نوخچي ليت يا اوكسيات ويشوش وات شي نوخچو دقيات يز نوخچي تقيلا شي تقيلو الات اويز نسبة وش الا بانيس Sam prasa хавайте, куда реально кажешь, история свой, жди свой ногти. Арабшим воин, генабр, арбой это население, можно сказать, то этика. То есть арбой разный был. Арбой мод, марокканч был, алжирч был, тунич был.
цари разные бывают. Например, Видите, правильно абсолютно. Саудовский, самый, что там, Мекка, самый цен арабский. Цари дочен шкейтызиш. Вот. И Цундалхан, сократ самали, шордо хуери, например, со Дагестане рва, со Сюли Оксо, море, прикинь, Сюли Оксо, представили, дема, вы ночи берси, братья, жди, со Дагестане рва, со Сюли Оксо. Со Where that? Со ночи море, история, сложите, разложите по полкам, если надо. Хешуас соца дина моли, то есть вы мичердян, мух да хунда, это важный день. Вы берешь, дадал день, что если, например, в Европе, они берешь, а постоянно мы вникать до билто до он цер, он делал себеш, мобиш, от меня из-за локти пацан билто, например, я контур, и что холдез. А я чувствую, сам дизрер, вообще ничего он не знает, он не понятия. Вот это мне обидно, смотри, когда человек откуда что пришел, даже баушек даже можно сказать. Арный это же. Вулай. И арбай хясту верч. И арбай годяш. Арба би, например, в Европе был арба би, что ищ бацам, ищ лидер быш, догдек гундалс, лидер быш. Дальше в Азии там более-менее. Sen waqti yashmadati way. Godayenu. Tega sonder boxsha, hay mersho dayil tsayiz. إذا كنت ساق بيني ما تسديز نقشي مو بابي ساق سوام دربو نو ناخ بوخ نور أتوان بهارت أنت عمير خلاص توش لا تسعونا نو عربش كيلوش عربش نقشي مرشون وين هودير دوخاء شاشة مرش باخا عربش دالو نقشي مرشون نقشي بتشالك عربش دايل يزوي ها شون هو بتشالك ينك وين خلك. Я пытаюсь, один маленький, я извиняюсь, ветеран, с вашего позволения, со всем уважением. Я хочу понять вот одну вещь, да, вот как люди понимают вот вокруг вот все вот чеченцы, пускай будут дагестанцы. У нас с арабами что происходит? Религиозная война или за территорию? Войны нету. У нас война. У нас, я не говорю про вас. Если, я говорю, не, вообще я имею в виду религиозная война, она или была бы религиозная? глобальная. Это разные вещи. У нас была территориальная, понимаешь? У вас была, да? А у нас, да. У нас что происходит у нас? У нас это где у вас? У нас, я живу в Израиле, я израильтянин. А, ты в израильтяне? Да. Ну, видишь, И давно ты им стал, давай вот так спросим тебя. Когда я им стал? Да. У меня прапрадед родился здесь, на территории Палестины, который Нет, ты за себя Не, подожди. Ты задал вопрос, слушай ответ, пожалуйста. Да, давай, если будем перебивать, или придет в ругань какую-то, и скандалы, и мы друг друга не услышим. Да. Да, еще раз. Я здесь проживал до арабов, начнем с этого. Арабов вообще в помине не было. Ну, у меня вот прям такая прям недавняя история, получается, в 1912 году. Мой прапрадед переехал в Грозный, там познакомился с горской еврейкой, женился на ней, оттуда пошло поколение, по-моему, 30 поколений. Нет, Израиль существовал до этого, это было и всегда иудейским царством. А тогда, когда это существовало... Не, подожди секундочку, подожди. Ты сказал, я отвечаю. Давай послушаем. Давай послушаем. Извините, я перебил, извините. Да, подожди секундочку. Давай, я тебя не перебиваю, ты меня не перебиваешь. На тот момент это было подмандатно, это английская территория, ну, англичане, то есть, до этого были османы и так далее. Да, к чему вопрос? Тогда существовал как бы на территории Палестины. Но Палестина, опять же, если мы уходим далеко-далеко в историю, можем как бы тут много что обсуждать. Не, она была как, например, Израиль, типа Израиль. Она не типа Израиль. У тебя в Коране написано, я извиняюсь, ребят, у вас в Коране написано, что здесь был Израиль. Да. Не, он был как бы здесь, ладно. И территория была намного больше, как бы, да, чтобы с этим. Ладно,
Тебе сколько лет? Ты вообще... Мне вот дай бог скоро знаешь? будет 43 года, да, я не знаю. Я свою историю все знаю. 48 лет. Подожди, Израиль. Мы сейчас Подожди, годами спорим, как бы, кто больше, кто Евреям старше. никакая территория никогда не принадлежала? Еще По раз? большому счету. Да? Римская империя, ты помнишь, и все дела. Ну, конечно, римляне пришли, назвали Да, территорию в ты честь перепутал, рыжего может племени, быть. который к арабам вообще никак не относится. Да, ты можешь что-то Да, и перепутал. назвали это территорию, а территория была намного больше. Назвала Палестина. Да, ну и сейчас что, сегодня как называется эта Палестина. территория называлась, ну-ка? До этого иудейское царство было. Палестина, Иудея, Там Самария. ты говоришь да, про царя сегодня Соломона, иудеи. типа. Да, до Израиля это был Израиль. А почему он так не назывался? Что не назывался? Он так же не назывался? Так и назывался. Во времена царя Соломона? Это было иудейское царство, ребята. От слова Иудейское, иудеи, да, иудеи. иудейское царство, но Израилем это От не слова называлось. моего народа, как бы, откуда Израилем я это пришел. не называлось. Так, еще раз. Я до этого вам сказал. Я до этого и там так еще раз. Как я называю? Израиль это Исрапил. Ребята, давайте еще раз. Вопрос. Ответ. Израиль Хорошо. устроен Вы искусственно. задали вопрос, Да, я вам давайте отвечаю с на этого него. начнем. Договорились, давай сделаем так, да? Или как? Да, там Или если вам неудобно слышать ответ, вы будете со мной ругаться. мы не отрицаем, что евреи, типа... Да. Земля чья была? Кому она принадлежала, эта земля? Она Евреям? Палестине, арабам принадлежала. Какие арабы были тогда, когда это был Моисей? Какие были арабы, когда Моисей через 40 лет привел нас на эту землю? Какие арабы были? Были тогда арабы, ребята? Алло. Конечно, были. Ты Как, чё? как их звали? Арабами их звали, Ты да? пошел далеко, ладно. Не, а куда я далеко Скажи, пошел? Нет, вы еще раз. У Я евреев иду ни родины, ни флага, блядь. Успокойтесь, ребята, успокойтесь. Стоп. У них нет, Вы блядь, задаете такой вопрос. цыганов, блядь. Куда я пойду, далеко или недалеко, это уже мое дело. Я отвечаю на ваш вопрос. Теперь вы мне рамки ставили какие-то? Лазик, не уходи 200 лет назад, 300 лет назад. Был такой разговор? Не было, правильно? Мне хотелось бы знать... У вас рамки какие-то стояли? Израиль где был в первый Да, раз? теперь ты сказал только что. Кто-то из вас сказал. Кто-то из вас сказал, что были арабы. А теперь расскажи мне их историю тех арабов, которые проживали на этой земле. Не надо. Расскажите, кто такие арабы, давайте. Хорошо, Нет, подожди, Давай, подожди. а теперь, пожалуйста, Израиль давай, не перебивай появился. его, пускай... Нет, По по существу, существу давай, будем не, говорить пускайте он расскажет, сегодняшний день. кто арабы 2000 лет назад, как их называли. Давай, рассказывай. Какой 2000 лет? Ты что? Нет, знаю ты историю. задал мне вопрос. спорить, а. Я тебе могу рассказать, 500 лет назад их здесь не было. Причем без А этого? я, Рассказывай, давай рассказывай. Дайте мне немного сказать. Я скажу, вот, я Сирия же нападала на Израиль. Я вот помню давно вот эту картину и читал осада Лахиша ассирийцами. Есть такое? Лахиш был у них, Израиль, город. Осада Лахиш ассирийц. Вот сегодня я проживаю здесь недалеко. Да, Лахиш, город. Да? Это израильская земля, так? Да? Лахиш, ваша земля же. Я помню, осада вот Лахиша 700 какие-то год до нашей эры, получается 2700 лет назад. Так же это. Израильская земля 2700 лет назад. Вавилонский плен Навуходоносор II. 6 век до нашей эры. 2600 лет назад. Вавилонский плен евреев переселил в Вавилонию. Было такое. Там евреи жили на своей земле. Что вы сказки рассказывать? Потом Кир II Великий их обратно вернул Израиль. Зачем сказки рассказывать? Израильская земля. Надо правду говорить. Лицемерить. Говорить надо правду. Легче отказываться от своей земли, чем признавать кого-то Если бы они другого. вот Понимаешь? чеченскую землю так защищали бы, как Да. арабскую религию. Лучше Легче. чеченскую землю, чеченские традиции, обычаи защищали, как бы, эти арабские религии. Ветеран боятся бутылку, потому что на бутылку могут посадить. Понимаю, в чем дело? Ему легче Да, оттуда, сегодня с Европы, у нас с Европы о моей земле парней разговаривать. забирают, чеченских парней насильно забирают. Столько собрано. Мы здесь в Европе не можем собраться. Митинги не можем. На митинге не можем. Чеченцы выйдут у нас дома, парней соберем. Хорошо, давай собирайся. Ты сначала со своей земли со мной разговаривай. Ты когда у себя дома будешь проживать, у себя дома будешь жить, прямо у себя дома, оттуда вещай. И говори мне, где я должен жить, хорошо?
Слушай, ты... Нет, я тебе просто... Это такой тебе маленький скромный совет, чтобы ты понимал, да? Это тебе маленький... Когда ты у себя дома сможешь командовать, когда у себя дома ты сможешь командовать, тогда ты будешь рассказывать, как я должен у себя дома жить, тебе понял? Ты у себя дома А не можешь сказать, ни А, ни Б. Ты пока что сидишь здесь в интернете и рассказываешь мне, что я не у себя дома живу. Ты у себя дома не можешь жить, а ты мне будешь рассказывать, что я не у себя дома живу? О чем разговор вообще? Ты кому это говоришь? Я это говорю всем тем, кто пытается отрицать мою принадлежность к своей земле. Сейчас. چون تو خواهد جوال شده هر بود دیر مویت چون تو خواهد چش تعیمت به واقع وين وديت ايش بيات وين بديت ايش ياتسوي Не понимаешь, وين значит, ты не بروبليم пророк. شو وين بديت ايش يات عربو الدينك يلا دولن وين بديت ايش ياتسوي هنا جماعه تردو نوقش نورمال مرش اشبو يا يوروبيا بشو خسخيتش سير بولبو خل كرسو ام توي موتسوش قوس هابو تصعدا خاتدوتي وين دين دوتش اشدق يدين وين نوقشو كيلويلنا يو وين بديت اتصدحكو تاما وشا والله Европе открепко шедусо ашо моди анисо но да моди ца проблемасо эрбах нахбасо телефонча кацому ждис каждый но иш бахбасиш да сенсанавасис кос саласан то тоже история шаму ждис ангуш дакы цари саласан лат дат иди чосо ديسلي شورسو بعد gelmiş سكرام داسي نوقشي غوشقيت قيم دات تو يوروبيا عشلو نوقش اهبول جان وبيحك تبل وما بول دا يوروبيا ولا شوية طبعا مودي والله بالله ب تعوا برات تدا حاجة طبعا مودي سهولة خيام هرشم تاتسومش دي تردو ترز سهولة خيام ووش مرز عادي طبعا مولي وده انسو يوروبيا دو قايش دي چاش درد خواست پسان هرخه ویونچنا اخش گودشنا دی идак дада айт води ахча доч положение ер представить дема والله بالله со дука ахшла арсага охш до того со не пацан со се борбе шори аварин вела дасе дада айт идак етту бош висаса соане шоан таген идичи ерш وچنو تا همه نیستیک دوشته دادا عیتا شادک داخل در الله باز داش 1,300,800 еврошлуш изгоцен ала арабский культуру продвигаться что за ахш же до Бангладеша Лимпопо у нечто ёш нохче кома гуман гоштуш доллары за фонд доллар общенациональный نوقشي ما تسقط ياش دولار ولا حوصلش لا دولش تير بيرش صح بيرش كيلر دولدوش نخبر اردق اتو بات باسبورت صدا نير اتو بوتك بيتك حاجه وشوات خذ حواق ولا كانت وات شون دينين سا وغي المداتي شون دينين سا اتو بوتش كان كيلر واقي ورت نخ كانت موتسخ انجليزكي فرنسوسكي تاع شكول عام واش بات حجوش تونش عام كانت تصور خطقش حباكي اك نيقا خلطو تاع غدي اشتق وات شون سي بريمير تاع غدي ما ستر حمو وات تصور قصمو هر زكاة بربوكو مكانت سياسي تدو والله بالله اقصى هو قدر سرنا غنا ارشق دقيقتينش اق بير تركيا حق وجهك تركيا تيوغا بوخستا هم ياتقون تا غدا تقوات بوكا تركيا تا زكاة بريتستيتلو بوخستا تقو كو بريتستيتلو سا تون سياسي ولش تليفون هاكم هم يخش وات اوكرانيا هو غيرت شورسو سي صورت مليون ضيعت نقشوق اوكرانيا هو حول اير ويل يرقشو تليفون هات يوتو مات ايش تاك انت غدير دوش دا بات ماجش كاليرش بوداخ ترى ما دير دات يتشو بير اختار تير تصدق اللي تحوق شنو وغمتكيات يو حاجه ساعه يوروبي فرنسا كاتشي صح نقشي هم غوشكي تشمتكيات تا بالبو شاتك ماجش كابو با ماجش كابو نقش شو ما دير دات نقشي شيتا حسوم غليز نقشي مشق دقيت شون داج نقشي شربو حيزواش اربو بات دا حيزواش بيش اوكراني اي شيء هم دو يحويقي سوقي نقشل سديتي ات اربو يلا دولنا
هوكير بال موخل خوز حب احكن دول نقش بيرش خوزير سيريا دحيجين بول نخ بويتر نقش بير دول دير دول الخيتشن صداس نانس شي بيرش خوزير حدا اللي نيرك دوقتش ندويتش بيرغود بيرش سقط ياش خوزير بيرش دحيجين بول نخ بو سيري ات بيرش غدير دول الخيتشن اتس نا دير ات اقيتن بول خوزير دحيجين نقتا نقش بيرش إنا أخمل لك يوروبيا برت خربات شنو زابدن قوش دشون خوز برت بات عمادت حوقش ملك خوز عوالخ أش أو بالبوش ديال ديرسون قير ميدوت أحردو أش أو حويتش هما ديش واتستك وده تأحتلي لي ده هما يا تاغن دوغ فرنسا بو بيرش صباح بحش باتيش تبا حالها خيلو هما تعدي هما دادل تشيك ديال صباحالوش بو سوسامالوش وشون خزيديشن تا زود ديرك يلو فرنسا سم لет долж تا рамазаново бош док моргяду хайнду цагаш бош доком даче вы даже элементарно вот самый ждись ретро это еще на 2000 лет назад танген он та вот эдеш сам духе например со танген велч дал бухастам со ассурансин у со давигу но я зуд моне Дайгна яце ецалях чуинс дайгю сон цасон историк. Представьте, дом престарелый да чуял лячи зуд хила елай. Инти да айт короче нахлиош букиш. Представьте, докумда. Зато Сирия мхажур барбой нах дам хежу. Сирия даже сон издаксадо, но дух دقنش ده سكيليج ده ابتدى ينطق انت سيريا حوصور بربا ارى سوكار انت هتاخر بروت انت سيريا حوصور بروي نوخشي هم دوي اريشت يوروب بادك الوي فرنسا جرمانيا هربو بوخش نيرش بحلبول نخبات اش قومن حلبول نخبات اش اوتريتيتش بات ثانيه سونا دواش سخيتش هي تات تابش سون بويش بو بلطون شوش حياكن كوزي بيتشوش ليرش اتدا نوخشوم ريشت دير داتشن مش دوخ اقدر اغيرش بو بعدك السباش بول نخبوتر نوخشوم دير داتشن يتشو هر تاع بوصل بواس نوخشو وات بوشو تك واتشن يوداج بوصل باللي تاع نوخشو بروليات تشلوش كيبر كام ليلويا تاكر عربو داتت وين نوخشو دو وين نوخشو منيل وردو ال وحشو تاع يتق يحلو والله بالله до сих пор والله بالله نوخشو Сода, прямой эфир. Первый раз в жизни, сказал, да шокса, в жизни эфир веловаться, с страница YouTube, что. Соаля шуам, вы дика вона, вы готтер холдиш, давай, вы деш, вы готтер например, 23 года дырксе, всегда солор, а цаавицу Франция, асила вац, но корого, Цахоли, цута, дука бусул нахбан. Элацо арабш было, португуи, муэш, алжир, туда-сюда, волвы латец здесь. Аслан мечта па, арабш была, значит, бусул нахбо, так со портук па, порт хала, сюда, со последствием вор, короче, до Дагестана, туда-сюда. Мама, мадицо, чё, видишь, да, мадицо, чё. А я, конечно, беясерим, же, хэш мадицо. Аушу, мамад, сон аушу, прекрасно. Цабол нохчил дитвол, чуха резса хун нохчил дитвол. Брат, на Б, суване шуран, сега, ачкеш, уже берсе, дадел Ибраим Уолли, сувас, удажа, سؤال شوية ووشين داسش نتشبيني هو نخ أرنسا خول خيشين خاصل لدر خول تابعش إتو بولش خول نوي ويوقع ويغرشن خول ديش دمدي تهانجن دي أسيا تومب حالا تومب هو حالا أو عن أخش ليزي تومب أخش ليش دكتور مولي نقول عمدي عن توم حكرت باغي تدوجن تومب دحر Но в Франции, например, у вас, да, добон, ночи, шорт бы, кебекш бы. Суаля шуя, вы вообще сдай свой хазмерз, моди гырчан, ди халдиш давай, вы венса даволавиш, давигавиш, дигна, лозер гаук давай, соубол дик давай. И все, кому дать. Берешь на правильный путь, хожу берешь повой.
И все. Нисо, Мухаммад, нисо, мосам, нисда. Просто единственная проблема, я эрдин бандол, шоуши нохчи бей агарчба. Хотя и проблема. Вот царь давог даст, жизни давог даст. Аудис, Просто он генидо учитель, урс корт бахкан, он гамагина нохчичо. Генеде. Так он ходия хуеш. Идолат, болевек. Хотя. Изам, гоян, царь из книги як не хожден, я усахам вегвац. Кино як. Короче, убетае. Я не уже из гаичок царь, короче. Кино як не пристав. Кино як канилаху адаллах Мухаммад ивой нохчи ивой урсахам. Жукти бой, деги амдишук. Огя. Жукти нохчи ивой гет урсахам. Хотя. Сон да вез, йо. Сон деги ама хештер. Hatta loçi Muhammed Asım olur bu da gayan da Soberde Jukti wasir was lazy green sa wakis wala sa şey. Ama prosa atlık de ahko buldu. To nisam dindi kort bakkan. So вообще корт бэкнам бац, а не на там, so просто варчу. Урсаханди вообще корт bakkan баца. Корт бэкнам бац, so урсти вон кама. Урсаханди. Можно задать вам вопрос? Я просто, когда скоро тоже буду ходить. Подожди, пускай он ответит. Подожди. Ажа, например, андук история сейчас Франция ханел не, например, интересно. Давай, Мухаммад, санхаман ответ лева, а кобл дешди, телочди, цо не. Конечно, да, телоч, он ялч была, чё была. So hudicen treşniyan, so hundin hudicen treşniyan. So hudicen treşniyan. Muhammed madica. Hudicen so. Hudicen. Я шбац. Типа, что здесь мегисон, короче, да. So dicen so karikatуршка, там so. Карикатуршка, там so. So, короче, и берешь пас направить. Цажа, это денег не исхиешь, мой. What's the Audis? Audis, а сагдиш ты? А сами кварт бак на гуете, что мудак як пило я матво. So денег не стоит оптага. Пацано дине гова. Соборде, сонове. Нагос вас. Бое там и там, аравян садина сабит бирсо. Ажу? Не, соборде, бо Франция хен, so денег не сахи, Франция хей ашвауи. Der was? Und du weißt. Warum hun bo terrorism opravdovat ja Švajca? Nis da smajel rok, vendetta. Bratан, опять Швейцария отлично. Busel dünya ne isteriyor denek? Солдат eli уже. Конечно, вы. Busel dünya boss. Busel dünya, it's gone dünya ne isteriyor? Да, конечно, Busel dünya. Der duh. Hadis doyuyor. Doğru işte, давай, Lisa. Поймар сиса зуяшвал метя поймар тихватан قالوا باك بيشبوه الحديث دوك ساعة بوصل الدنيا كراستكي شو الدنيا نيسدو ميتش عاد на поле боя да он отличный. Ху на поле боя, меча дойти на поле боя. Разно амуш da düştük vendetta. Kıyam da düştük. На поле боя да. Разно он ждать. Что просто цадах, что денег не издуал, что он цадах, что он кафе, сейчас цадах, сейчас саусур дойгуш. Это что тут шаймет декларируешь. Hamlenir. عاملين ايه برا Сомнения, что он шлилаш де гуш до. Бусал деня, то денег нес до. Бусал деня, то денег нес до. Что цадах, просто цадах, что ноял. Мухаммад,
Мухаммад, послушай секундочку, пожалуйста, да, вот best of the best. Вот моя Лазик, я история... тебе вопрос задам, Лазик. Сейчас, секундочку, сначала я Мухаммаду вопрос задам. А здесь ногче, а это ногче, не смычу, одинак. So nicht die Nacht Bazar nicht. Best of the best. Я не слышу тебя, Лазик, не слышу. Бусал меня хатер денчена. Nis dat bara. Ногче уман здесь дует. Nis дина гула. Кило ямар твой, так яце. Кило ямар твой. Так яце, хетё. Так яце, вообще ногче гудиш. Так яце. Маляс. Мухаммад, можете вопрос задать? Малвас так бар. Ямар боцаинцу. Кило цаинцу. Брат, связи волна, что объясни, дом, бегам отдельно. Авичек, точно, молва, алатах, авичек, молва. Будулай анзораук. Вот, акцун дала, я хондо юка авичек. Цунгас моли, елле. Мадица, юштахтинста. Dit is de moronta duitsche. Nog je kom shail reputatie bergen daar no boeie hak. Goeie So gelik is dat had je gaat duitsche dalok. Han zo Taget moch kilo jammer to yemagwa sheg yesheg taget be. Eens el chuda a hintonislik da el. El chuda do tiqoysh dol ashya demeri doytan dol chuar qiyeter duk. El chudu. El chudu. Techa gaditi taint ahdik da anlık toşta. Братан, вендетта. Hoca o referim what hoca jüri pistoleter homelu. Цохог нет el чи хоцqet юга дуйц ахтам. Цо как раз таки ашек бусал дня нис дуэч дат бар аз нох чохомет душмод аж нис ду бар как раз таки нис басне ответ лцо. Jihad awari bicha. Adерзи юга. Jihad awari كم. هذا متشاوي الله يا اخي فاهم حدث بس لكن كافر شماح كاخين عشو داير А tu пацани да вези, например, ова. Tu пацани да вези. Ходи на возвеш. Ивал урсах на гласери учители. Tu Аз мен ходи на го, за цао. И на гласер, цунда, сом се вълна тамами. Соале ше года я, он цунда вези. Цунда сом. Сом дик войзам. Да ходи хохолацен. Hummața helațo șaulăr more, volagăr, ița mălădă, pața măuri, căciuia. Așba, hoins, например, habel дизело dia вообще, сенс, например, дизело, se пацанш бон, 27, 8, да, сюда, 24, пацанш бос. Если пацанш бо, арбел, штаца, битбо, Ивал наос вас, он сам молишь, и лично молишь своей инициативе, вау, и он совершил такое вот это, знаешь, не должен был. Должен был. Бытовой, дамадикус, бусал дин с руководством для шоны, цачи инициативы. Плохо сделал, что ли? Чей день на что? Ты удобез. А давай, ладно, так до Страсбурга, сам пацан, давай, говори, Итак, есть поступок, так, вот того ладно. Есть поступок, да. Сенс хапаемер тия пагал хла бох мерцус шолен суетсан листа айула мечаyo галок бахтагио. Вендетта, Хауи. Галок бахтагио. Цахила, вы заблудшие люди просто. Аллах заблудил. Ваши сердца и лица запечатаны, ваши глаза и сердца запечатаны. Тебя он сейчас рабом сделал. Запечатает, Аллах,
Да, Владик, я тебе вопрос задам сейчас. бля, любовек, мане разборг шели шула, бля, сувак шок, бля. А что здесь, бля, ивал, Халид, Ама Таве, бля, Цавы, Нохчи, да, бля, это же. А что да? Супер раз жизни, где чуял, ну, сувал вещь вацер, бля, там ждись, там охтавой, бля, эрдуешь. Конечно, мане, Пошел, блядь, да, аж дукшу. Ханя, Камел, мане, и что, конечно, ладно, вот сукан вак, бля, ой, такой нах долу, аж биш был, бля, еврей, француз, алга, бля. Хаздуй так, а? That's there, не слю, брат. У меня к вам такой вопрос. Я понимаю, о чем вы говорите. Послушай. Мухаммад, Детей убивает. У меня хорошо, детей, кто как детей убивает, да. Сколько вы детей убиваете? Ну, твоя религия сколько детей убивает? Мы сейчас эту тему оставим, да. У меня к тебе такой вопрос. Вот такой вопрос, как верующему человеку. Ты же религиозный, правильно получается? А теперь смотри. Тебе вот Всевышний как бы, ну, вот я сейчас покажу, как ты сам себе перечишь. Всевышний ты одарил нас разумом, право выбором. Ты согласен со мной? Ну что, он тебе разум не просто так тебе дал, правильно? Разум тебе не просто так дал, правильно? Да. Дал тебе разум, да. Теперь как, с какого... Нет, еще с какого... Да, не перебивайте. Ладно, не перебивайте. Почему ты перебиваешь? Еврей, ты говоришь, еврей же, да? Мухаммад, я еврей, я тот, откуда ты взял ты не копирку? Откуда взял пророк Мухаммад копирку? Откуда взял пророк Мухаммад копирку, чтобы тобой регулировать? Понимаешь, в чем дело? Я-то у себя здесь разберусь дома. Это Мухаммад взял у нас и к тебе домой пришел и говорит, послушай, вот евреи мне рассказали, как тобой регулировать, да, вот, но он взял под себя это подписал. Но это я так думаю. Опять же, это мое мнение. Ты там сам уже там сам рассуждай по-своему. Теперь тебя Всевышний одарил разумом, правильно? Да, правильно. Ты же человек разумный, ты же гомо сапиенс, правильно? Существо разумное, да, правильно? Логично, правильно все? Да. Да. И по-твоему, он послал тебе, получается, пророка Мухаммада, который тебе говорит, командовать тобой, получается. Так получается? И он тебе послал этого человека, как бы, который тебе будет говорить, что тебе надо делать на этой земле. Ну, как тебе себя вести? Ты в это так веришь? Правильно говоришь, на этой земле мы вот люди, да? Нет, еще раз. Завтра тебе может Всевышний это говорит? Или тебе говорит, тебе это Всевышний говорит? Ты не обязан это, просто Аллах выбирает людей. Подожди. Человеку тоже может слышать. Человек тебе это говорит, или Всевышний тебе это говорит? Убивать кого-то. Почему? Потому что он пошел против ислама, понимаешь? Тебе это говорит человек или Всевышний тебе это говорит? Кто-то. Подожди секундочку. Другой. Мухаммад человек? Пророк Мухаммад, он человек? Слушай, да. Нет, вопрос. Кто он, человек? Пророк. Кто? Пророк Мухаммад человек, да или нет? Да, конечно. Кто тебе принес эту информацию? Человеком был. Кто тебе принес эту информацию от Всевышнего? Это от него. Человек тебе принес. Почему ты ему веришь? Почему? Дай одну причину, одно доказание тому, что он говорит правду. Дай одно доказание. Владик, дай я тебе вопрос задам. Подожди, стоп, секундочку, да, не надо, не задавай мне вопросы. Ты задашь мне вопросы, я услышу. Хорошо, давай. Пускай сначала ответит. Дай одно доказательство тому, что он тебе сказал правду и что он тебя не обманывал до сих пор. Конечно. Он наш... Что, конечно? Конечно, это не ответ, конечно. Давай нормально отвечай. Давай. Владик, я хочу тебе вопрос задать. Нет. Пускай сначала ответит на мой вопрос, а потом ты будешь задавать мне вопросы. Дай мне одно доказательство, что это человек, который пришел, арабам рассказал что-то, арабы тебе это принесли. Дай одно доказательство, что он тебя не обманывает. Рассказывай. Владик, оставь его. Нет, сначала оставь его. Подожди. Какие арабы? Арабы были разные. Нет, еще раз. Пророк Мухаммад, твой пророк Мухаммад, в который ты веришь, кто он был, араб? Он был мусульманин. Он не был мусульманином, он стал мусульманином, он тебе об этом рассказал. Вы начнем с этого, да? До него не было мусульманин,
Подожди, давай по-другому, он хорошо. всегда- Давай у по-другому, нас арабский подожди. язык. До пророка Мухаммада мусульмане были? Не были. Не были. Значит, пророк Мухаммад это первый мусульманин, получается, правильно? Конечно, Да, я и он Согласен, же, все. Теперь распространил, и он проходит принес человек, Коран, называет и он себя распространил мусульманином. И мусульманство. рассказывает тебе какие-то вещи, какие-то правила, какие-то законы. И Мама, да, я с ним все, поговорю. подожди. Кто тебе это принес? Всевышний или человек? Лазик, тормози, да, Он Нет, человеком что ж тормози, был, да, он принес подожди, всё, пускай понимаешь? ответ на вопрос. Он принес, вот Кто Мухаммад, это был? саллату салам, он принес Коран на землю, который... Кто Коран принес на землю? Какой Коран он принес на землю? Какой Коран? Коран, наш Коран. Кто человек тебе его принес? Смотри, Тормози, когда Лазик, он человек принес Всевышний. Коран с того, вот с неба, да, вот когда на самолете. Какого неба? Ты говоришь, человек с тобой. Ты видел голубое небо? И оттуда он принес Коран. Я Бога понял, хорошо, ладно, нашего- все, поднимайте это. Нашего Хорошо, ладно. самого хорошего Аллаха. Тебе Когда этот человек никогда никто рассказал, не я увидит. задаю вопрос, да или нет? Ты Что несешь? Да, смотри. Он принес Коран, он говорит, вот. Кто принес? Кто он? Бог или человек? Он кто был? Человек или Писанный Всевышний? Коран принес, да? Напи, готовый. Коран, денег мало. Ой, он готовый был, уже готовый, написанный Коран, да? Muhammed wel تعدلني Коран. Ей, Коран да цар Мухаммад Волчена, мадит Мухаммад Айнцау. Я смотри, обрати внимание, Мухаммад, я ни секунду не оскорбил твою религию. Ты ее оскорбляешь. Ты сидишь и каждым своим словом Не говори оскорбляешь свою так, я религию. ничего не оскорбляю. Ты каждым словом Я, оскорбляешь может, свою просто религию. перепутал, подожди. Ты до хрена что перепутал? Ты не Да просто нет. перепутал, ты ни хрена не понимаешь, что ты Ладно, говоришь. ты мне говоришь, например, это, мне знаешь, что хватает? Вот Тебе это. что хватает? Тебе Что я хватает, верю в тебе Аллаха, хватает и всё. как барану пойти там травки давать ему, знаешь, как пастух ему дает покушать. Извини, конечно, да, но у тебя этого хватает. Бля, И ты вот это говоришь щас сам, это не я тебе говорю. Ты сейчас ты перешел, братан. Не, я не перехожу, честно, но ты так себя Подожди, я ведешь. сейчас ты такое скажу, ты подожди. Ты Подожди, слушаешь, я братан? не пытался тебя Ладно, оскорбить, Ты но ты так говоришь, себя я ведешь. оттуда. Ты, наверное, в интернете посмотрел, Тебе откуда человек ты это принес, произошел. еще раз. Вот Мне у не меня, надо вот, в допустим, интернет я смотреть, уже знаю, откуда ты произошел. я, допустим, И знаю. мне хватает, еще раз. что мне надо 5 намазов делать, и обычай наш любимый праздник. Где у тебя написано? И У тебя в всё. Коране написано 5 намазов? Конечно, написано. У тебя не написано в Коране 5 намазов. В Коране даже слово намаз нет, никакой инструкции, что читать, что, сколько делать, вообще ничего нет. Что ты говоришь такое? Лазик, если закончил, я хочу вопрос задать тебе. Да, Оставь задай, его. пожалуйста. Ну, как закончил? Это он закончил. Например, хорошо, я попутал, давай, Халид. Ты уже Сейчас второй раз смотри. тоже говоришь, что попутал. Я Смотри, не знаю, а как я ты можешь имею в виду, дискуссию знаешь, проводить? подожди, я знаю, что я знаю, братан, сюда смотри. Ну, походу, только ты об Например, этом знаешь, как бы. да. А кто еще Ты знает? мне говоришь, там, тут, а в чем разница, например, в этом? Что, если Всевышний или человек, ну, для Ты тебя, я не сказать, знаю, в ты чем лучше разница. меня? как бы, да. Я Ну, вижу, какая что веришь в разница? человека. Я хотел бы так, например, знаешь, чтобы все было... Человека вот так, верить? Может быть. Но Аллах не захотел, он Так сделал вот так. ты идолопоклонник, ты перепутал, говоришь, я понимаешь? поклоняюсь человеку, говоришь ты. Все. Я не верю, как ты говоришь Всевышнего. И вы, короче, тоже, да, ты говоришь, я там что-то... Нет, нет, я ничего не говорил такого, нет. Ты молишься вообще? В смысле молишься? Я хожу в ты синагогу, молишься? да. Я хожу в Церковь синагогу. ходишь там? Я человек верующий, но не религиозный. О, мне такой нужен. Я хочу с тобой поговорить сейчас. Ну, поговори. Нет, но он, видишь, ты видишь, как он вас позорит? Лазик, оставь, да, зачем ты опять Начал, повторяешь? братан, ты подожди, я когда буду жесть, я уставший, я и работал. Да, ты из-за того, что ты уставший, так ты сейчас Я ты подожди, берешь, клянусь, ты я из-за и того, что первый устал, раз ты я потерялся богохульствуешь, да? чуть-чуть здесь. Не, я потерялся. Ты богохульствуешь, чтобы ты понял. Лазик, ты любишь Давид, Какое да? богохульство, подожди. А у тебя богохульство, у тебя что не слово, то самое. богохульство. Владик. Подожди, да, оставь, да, эти базары, короче. Вот Какие этот базары? момент, я что хочу сказать, знаешь, я вот первый раз зашел, у меня Ты пил? TikTok уже, наверное, Ты пьяный?
6 лет, наверное. Не, я не пьяный, я раненый, короче. Я понял. Лазик, ты тебе не надоело, да? Хорошо, задавай вопросы, да. Мага, да, я ему отвечу, да? Лазик, Ответишь или вопрос хочешь задать? Да, я свою тему тебе сейчас подогну, тормози. Давай, подгоняй, давай. Мага, я могу ответить, да, ему? Конечно, брат, ты чё? Я как раз... Там тебя пацаны, бля, нехорошие вещи говорили, бля. Это некрасиво. Да, пускай у каждого свое мнение, может. Хоздас. Все вот... Смуха Алла, Билла, моды за базар отвечать. Что бокса, моды хали. Да, бежишь, все нас слушают. И Лазик тоже, ты слышишь, да, меня, брат? Я-то слышу тебя, ты видишь, такое я ему говоришь. говорю, Просто. такой, Я слышу-то слышу, он я меня не хорошо понимаю, что ты знает. говоришь честно. Он меня хорошо знает, честно. Я поэтому его, короче, пацаны... Ты отдаешь ему слово, как бы, да. Послушай, Мага. Ты на него скинул весь груз, как получается, да? Не, Лазик, тормози, опять ты начинаешь. Ну, он так говорит, да, я сказал. Зачем, Лазик, ты начинаешь? Ну, хорошо говори, хватит, задавай Ты вопрос. видишь, человек, ты понимаешь, почему? А зачем человек заходит и несет это, что несет? Тормози, Лазик, зачем? В смысле зачем? Зачем тебе опять повторять? Ты видишь, человек тебе хочет объяснить, но не можешь. Ты сейчас его принижаешь, чтобы ты понимал. Задавай. Лазик, Говори уже, давай вопросы, да. Давай. Ты сейчас недавно упрекал всех, что вы не имеете права говорить, что вы на своей земле, да, говорите? Ну. Давай я тебе сейчас скажу. Ты говоришь недавно, ты сейчас у себя дома, да, тогда? Я не недавно говорил, я всегда такое говорил. Да, хорошо. Я даже не тоже говорил, я знаю это, как бы, да. Я тебе вопрос задам сейчас. Ты считаешь Россию оккупантом Украины? Да, считаю. Да. А ты считаешь евреев оккупантом Палестином? Нет, не считаю. Это неправильно. Ты считаешь, что Россия оккупанты, а это не считаешь? Это то же самое же. Не, стоп. Почему ты считаешь, что ты... Двойные стандарты. Что вы вообще за пургу здесь? Ты считаешь, что Палестина оккупирована? Подождите, микрофоны выключите свои. Ты дебил, ты кто этот вопросы задает? Ты выпивший, что ли? Или ты бухой, или ты на таблетках? Ты в первый раз правильно сказал, дебил он. Да, нормально, ты можешь, за какого хрена ты сравниваешь там Украину с вот этими Палестинами? Ибраим. Вообще, откуда ты взял это? Ибраим, не надо так разговаривать. Я тебя не оскорблял, никого ты не оскорблял. Я тебя не оскорбляю, ты просто дебилом выглядишь. Вот люди со стороны смотрят, ты зашел и еще что-то улыбаешься там. Вообще полный ты ноль. Сейчас тебя здесь на потроха раскидают. Ты ни историю не знаешь, ни географию не знаешь. Ты сам манкурт. Ты кто такой? Ты чеченец? Смотри, я тебе задаю вопрос. Ты чеченец? Ибраим. Я с тобой, тебе вопрос задаю. Вообще общался, ты его адвокат, что ли? Алло, повторяю, не адвокат, вы просто здесь как обезьяны выглядите. Как мужчина, он сам ответит, зачем ты здесь? Спрашиваю у тебя, задаю вопрос, спрашиваю у тебя, где ты, воин, кто ты? Ты чеченец, Нохчевой? Чеченская республика оккупирована русскими? Да. Путин убийца чеченского народа? Да. Ах, ты где ты воин? Почему ты направление не работаешь? Где вы воин? Я ему вопрос задал то же самое. Почему ты за него, в общем, говоришь? Он сам может отвечать. Хорошо. Подожди секунду, Лазик, подожди секунду. Ибрагим, а ты заходил к нему на страницу? Кем была развязана война в Чечне? Я веду с человеком дискуссию. Вы зачем сейчас полностью уходите? Хорошо, давай. Лазик, у тебя сколько адвокатов тут сидят? У вас эта тема не сработает. У вас здесь что не спикер, что вы понимали? Вы сейчас все вылетаете отсюда. Один вылетел, второй, третий вылетел. Так, кто еще здесь вылетает? Кто хочет дискутировать, поднимайтесь по одному. Будем дискутировать. Вот эти ваши... дебильные здесь, базары, да, что получилось? Интересно. Я сюда не для голову, чтобы ломать зашел. Это, Ибрина, что получилось?
Поднялась еще одна Давай, обезьяна, которая давай не знает этого Беста историю. поднимем, секунду. Ребят, я только зашла, дайте мне Беста. И мне не Поговорить. отвечает, да, Стелла? Я за тебя не отвечаю, ты тут при чем? То может, нет, мне не отвечает, может, я ему отвечу. Я за тебя не отвечаю, подожди. Какая Бест, ты сказал, что ты чеченец, да? Какая паника тут. Тут дело не в Бест. панике, на тебя обратили Бест. внимание, видишь? Лазик, нам не дают с тобой общаться. Бест, Смотри, веди сколько себя как адвокатов. мужчина, а? Не ной. Вот тебе отвечает на вопрос. Ты Хорошо, сказал, Бест, подожди, сказал. Лазик, ну. Не, женщинами что будет говорить? Бест. В общем, женщина далеко. Не от будешь, этого. тогда тебя опущу нахер. Или будешь со мной Давай говорить. я Ты сам сказал, что ты спущусь, чеченец? я сам буду Ты решать. чеченец? Какая разница, кто я такой? Ты Какой только вопрос? что сказал Ибрагиму, что ты чеченец. Я с ним Ты врешь? общался, а тебе какая разница? Ты врешь? Ну, Или ты стесняешься своей национальности? Ты вопрос задай, зачем ты меня спрашиваешь? Ну, я спрашиваю, ты чеченец? Какого, в общем, какая разница, кто я такой? Ты, а Ну, чё есть хотела, да? разница. Есть разница. Ты сейчас поймешь, к чему я спрашиваю. Ты чеченец Если или да, нет? если да, что? Что тебе хорошо Если ты будет? чеченец, мне интересно, почему я захожу на твою страницу, и ты считаешь, что твоя страна оккупирована, и ты ни одной вещи не выставил, кроме того, что касается арабов и Израиля, и евреев. Арабы мои Почему у братья, тебя понимаешь? ничего? Конечно, а они когда твои... Чечня война была, Конечно. арабы нам помогали. А Кто Чечня тебе война была, помогал? арабы Арабы тебе помогали. принесли террор и принесли тебе причину, Не. чтобы русские Ибраим, еще больше нашли причину с тобой Я воевать. Ибраиму Понял скажу, меня? он лучше знает историю. Если Я учителей, знаю, он Ибрагим знает. лучше знает. Вот Да, такие, я как ему ты, щас дурачки, думают, что арабы вам помогали. На самом Хорошо, деле они это вам ваше принесли мнение, террор, я те- которые вам сказали, навязали, сказали, он чеченцы-террористы, давай их теперь будем Ну, убивать. я тебя не Понял буду меня? оскорблять. Вот Давай я так с это Ибраимом работает. поговорю. Я Ибраим, не оскорбляю, я тебе говорю, как это ну сделано ты было. оскорбляешь, Я не хочу тебя Я оскорблять. тебе говорю, вам принесли арабский террор и сделали, Да. сказали, что вот чеченцы тоже террористы, давайте их убивать. Вот так вот это Стелла, работало. схема. арабы пришли нам помогать в войну против русских. Ты В чем слышала они о вам Бирибл помогли? Хатаб? Ты В чем слышала? они вам помогли? Хатаба Стелла, слышала про подожди Хатаба? на минуту. Я просто хотел с вот этим персонажем подискутировать, просто понять. Ибраим, ты слышала о Хатабе? Что у него в голове? Ну, Я- ответ, ты слышала о Хатабе? Хатаб твой, он тиктокер, который, да? Где? Ну, Ибраим, Хатаб пришел, нам помогал. Ты знаешь это, если ты ичкерист? В чем он помогал, Хатаб? О, меня еще спрашивают, ты ярый ичкерист, ты должен знать это. Почему ты мне этот вопрос задаешь? Ты же должен знать Ну это. ты тебя видишь. Весь вообще Ичкерия понятия знает, кто никакого такой нет. Хатаб. Как ты не знаешь, Ибраим? Как ты можешь не знать? Хатаб это такой же хрентаб, как и остальные исламисты, которые нам... Он нам помогал в войне, Ибраим, не говори Я так, тебе он помогал отвечаю, против если русских. если ты спрашиваешь, я тебе отвечаю. Все твои хатабы, все твои исламисты, они полностью поспособствовали русским замочить нас. Вот Ну, что не, сделали твои хатабы и все исламисты. Они в любом случае Ты у меня спросил, я Не, тебе не. отвечаю, кто такой хатаб. Мне это не важно твое мнение, ты неправда говоришь. Не важно, тебе вопрос. Туран, важно да. Ой, Так, Туран, вылетел. важно да. не знаешь, кто такой Хатаб даже. Вылетел, еще один вылетел. Еще один Ибраим, вылетел. ответить, Так, ответить, просто. теперь смотри, теперь я у тебя спрашиваю. Кто такой Хатаб? Давай отвечай. Хатаб 14 лет воевал в Афганистане. Когда война началась в Чечне, он пришел в Чечню помогать чеченцам против России. А ты тут сидишь, тут оскорбляешь арабов. Окей, Это тот же окей. араб, который Окей, пришел окей, помогать смотри. мусульманам. Смотри, в Афганистане он воевал? 14 лет он там воевал, да? Да. Потом ушел к чеченцам, да, в Чечню? Помогать, да, в Чечню Да? пришел. Потом в Чечне война закончилась. Русские Он в Чечне вышли. умер, он чечнем шахидом стал, он умер за Чечню, за Ичкерию. Ну видишь, ты ничего не понимаешь. Я с тобой хочу дискутировать, понять, что у тебя за каша в голове. Ну, Потом говори. война закончилась. Почему Хатаб дальше не пошел на джихад? Он умер в Чечне, если ты знаешь историю Чечни, Ичкерии, он Ну умер. видишь, ты полный Как ты мне профан. задаешь такие Ты вопросы, даже ты не сам знаешь, что такое война в Чеченской Республике, сколько их было, межвоенный период, какие-то договора с русскими. Ну ты вообще скажи не мне в тогда, курсе если ты ничего. знаешь что-нибудь, скажи, что было.
Ну ты видишь, ты ничего не еще прикалываешься здесь, как ты? Я не знаешь, прикалываюсь, что это? валлахи, я тебе ничего такого прикола. Ибраим, асхал приколче, чего са? Приколче. Что, прикол? Вахид чувел, ты чуха чувел, ты надо отвечать не можете, да, правильно? Астафируллах. Ты чего? Ты вообще свободелаться, Валлахи, хакат. Источи. Хахата, буй вообще, удинацо, где мечат он бинацо. Хорошо, цу хатаб динак, ахат ханоца динак, хахай молвай вак, хани молва мацахай, ты знаешь, кто такой? Мечат он бина. Нохчи чат он бим, му мечах бим. Меча, вот чун темш бин, саметтик шаица. Интернет чу хаджат дуква харг. Астафируллах. Интернет, что, понятно, в интернете вот эти вот мультики там. Ты должен мне это объяснять, знать, ты должен, это не я тебя должен учить. Я тебе объясняю, что вообще арбо ни хрена, это он бина, арбошин бана хил нохчикан. Ибраим, валлахи, я тебе это видео скину, валлахи, я тебе скину. Ты мне хочешь сейчас тут дурачка, знаешь, предъявить перед всеми, знаешь, я тебе скину, потом что будешь ты говорить? Хорошо, расскажи мне, не знаю. Перед всеми извиняться будешь, что ты за это... Если я сам очевидец, свидетель, вот здесь у нас есть ветеран, который с этим хатабистом там тоже его изначально знает. Ты мне зачем ролик какой-то скидываешь? А тебе что, его труп принести, что ли, тебе, что? Мне вообще не интересно, что такое хатаб. Я знаю это, ты не знаешь, кто это, я знаю. К нам какой-то, ты говоришь, хатаб приезжал, потом еще кто-то, арабы какие-то приезжали. Сколько арабов к нам приехали? Я не считал. Ну, я тебе скажу сейчас, примерно человек 30, если в натяжку всех там выйдет. Валлахи, я не знаю, Ибраим, я не считал, я не и знаю. кто из них воевал, сколько из них воевали там вообще? Я знаю, что хатаб были... где-то с автоматом там, где-то есть на видео. Другие, кто воевал? Ибраим, я не считал, я не знаю. Я тебе говорю, я не знаю, я не считал, Ибраим. Ну ты, если видишь, у тебя информации нет, ты сидишь... Есть информация, я же тебе говорю, араб приехал, нам помогал. Иди отсюда. С тобой мозги компрессировать здесь. Дебил. Ты ему что-то рассказываешь, что он вообще не дает ни высказаться, ни сам не может, ничего нормально, ни вопрос, ни ответ, ничего построить. Дебил, хатаби, матаби, шу хатабши, ума яц, я арбо яц, не яц. Шу 4 даяна дебил, сейчас шахтер. 500 миллионов арабов, ислам, мусульмане, братья, туда-сюда. Из них приезжает 2,5 хатаба каких-то, из-за которых там полностью мы потом под русских попадаем, да, из-за их вот этих. Там вот эти хитростей, да, всяких, которые они против нас применили. Выпускники дружбы народов. 14 тысяч дебилов, как вы, едут куда-то в Сирию, Ирак, короче, из миллионного народа. Он мне сидит, матаб здесь рассказывает каких-то этих. Тем более, что вы туда поехали, дебилы, стеклянноглазые, натуральные. А эти, которые к вам приехали, это русскоязычные выпускники Института дружбы народов Патриса Лумумбы. В Афганистане он был, там еще где-то он был. Да. Вообще даже не в теме, не в курсе, ничего. Хотя бы зашли бы сюда, послушали, о чем говорят. Просто чисто работа, заходите, чисто работа, но они не знают. Где-нибудь слушайте информацию, я тебе ролик скину там туда-сюда. Да нафиг мне твой ролик скину. Их единственная информация, это что ты понял, под музыку Муцураева. Где этот беспалый бегает по лесу туда-сюда, как бы. А где его история, чем он занимался до этого, им похрен, как бы, да. То, что там воевал, здесь воевал, как бы, и везде был вербован и теми, и этими. Нет, там знаешь, что просто, вот у нас тогда, как сегодня, телефонов вот этого не было, ничего. И там видеокамеры у этих бабки есть. Они там, короче, полностью там напичканные, там, я не знаю, забитые, там, упакованные. Туда прилетели эти, как их там, красавцы.
у них, они ходят везде с этой камерой, своего хатаба со всех дыр там снимают во время этой войны. Эти теперь ролики, там, видео какое-то, вообще ничего нету, да, нормального. Тем более там почистили, короче. Потом берут каких-то этих чеченцев, туда ставят арабское песнопение на фон. Вон даже Юсуп Тимирханов, который Буданова, короче, оторвал, да, там, осуждаю. Он и даже ему умудряются поставить вот это арабское песнопение, понимаешь? Поэтому вот эти ходят потом, какие-то арабы нам помогли, какие-то хатабы помогли. Если хатаб какой-то вам помог бы, он бы пришел бы, помог и пошел бы дальше на джихад какой-то. Ваш хатаб никуда не пошел оттуда, и дебилы его не выкинули оттуда. Мы дебилы все. Потому что ни хатабов, никого оттуда не стали хозяевами своей территории. Всех вот этих почистить, когда надо было, да, оттуда. Так, вот тебе огромная медаль с вазелином. Все, молодец, шахид, муджахид. Салам алейкум, вон туда теперь к себе домой. Иншаллах. Вперед, спасибо огромное вам. Иншаллах, вам гури будут в раю. Вот так вот надо было с этими людьми, там, которых там несколько на пальцах пересчитать. Но даже на пальцах, которых было всего лишь пересчитать, они нормально там провели идеологическую работу. Очень даже неплохую. Ибрай, я хотел, чтобы ты добавил, пока мысль не ушла. Вот этот парень сказал, что он воевал в Афганистане. Повоевав в Афганистане, он пришел в Чечню воевать. И посмотрите, в каком состоянии Афганистан на сегодняшний день. Этот человек пришел сделать Чечню в Афганистан превратить. Об этом он не подумал. Да ничего он не пришел в Афганистан там превращать. Эти люди, они непростые там люди, да, и не просто через Российскую Федерацию проникали к нам в республику. Дайте мне что-то сказать, пацаны. Единственные люди, которые помогали чеченцам в войне, это ингуши на самом деле. Алверза, ингуши помогали, эти помогали, там, ингуши и так полностью с нами как бы перемешаны, да, там, это вообще не тема сейчас. Кто помогали, там, не помогали. Просто вот эти вот люди, да, сюда там заскакивают. Вообще связал вектор темы, сменил на каких-то хатабов там перешел. Не, на самом деле хатаб, все это бред. Из одной крайности в другую крайность прыгает. Вон, как Стелла сказала, важно то, что у тебя на странице ты манкурт, мое натуральный, best of the best, того мило, а манкур, Хасан манкурчу, Хасана мультики, какой-то ролик там про хатаба смотрите и, основываясь на это, ходите, короче, и вообще вам по барабану все остальное. А почему во множественном роде? Я не считаю никаких хатабов. Так, пожалуйста, пока ты вообще не по теме меня перебиваешь. Я хочу объяснить вот этому, вот, который сюда заходил. У тебя должны твои страницы заполнены быть твоей темой, а не хатабской. Ты, если чеченец, у тебя своя чеченская проблема должна быть полностью выставлена на повестку дня. Если ты манкурт, тогда, к сожалению, ты будешь всяких там колодцы где-то рыть и так далее, да? А вот когда свою тему у тебя спросят, да, ты мне сейчас ответил, что там Путин там убийца, там, что русня, короче, на нас напала, да? Ты это ответил. Как бы для зачета. И все, забыл аккуратно, дальше пошел. За Палестину топить. Кстати, Ибрагим, знаешь, что я хотела бы ему сказать? Пусть он принесет мне хоть один аккаунт арабов, который проблему чеченцев поднимает у себя на странице. Хоть одного араба приведи мне такую страницу здесь в ТикТоке. Ты ее не найдешь.
Да, покажи, Поэтому, кто Бес, скажет поэтому, против Бес, может русского. быть, ты начнешь переживать за свой народ, а не за миллионные арабы, которые без тебя могут справиться, но не справятся. Да, покажите мне хоть одного араба, который на фон своих каких-то, я не знаю, боевых действий или каких-то там исторических моментов, героических моментов, чтобы на фон ставил музыку с чеченским, там, пускай даже религиозным песнопением. Хоть одного покажите, манкурты. Почему нет у арабов ваших, короче, вот этих песен, там, я не знаю, вот это то, что у нас, назмныш, короче. Почему они не ставят у вас, вы вообще во все дырки суете, короче, именно вот это арабские песенки какие-то. Дудаеву, Джахару на фон это ставят, вон Тимирханову какому-то это ставят. В жизни, который там намаз как делать, который не знал какой-то, берут ему этих арабов ноющих ставят туда на фон. Потом вот эти дебилы заходят сюда и говорят там, Хатаб двойные сальто какие-то сделал. А у него у самого нету ни героев, никаких этих, вообще ничего своего. Они его и миром хотели сделать, получается, да. Ну, вот для этого придурка он и мир получается. И мир, я не знаю, какой мир он вообще понимает, вообще, это понятие этого слова и мир и так далее. Нормально дискутировать, да, нормально, зашел сюда, просто подискутировать не могут. Вот что-то спросил, просто элементарно вот дискуссию какую-то, да, провести. Что-то вот спросил, раз ты ему ответил, ты у него спросил, он тебе ответил. Вообще ничего подобного нету. О, вежли, маршал душуг, масерги, нохчи сакам. Маршал. Я тут немного занят был, вот эта предыдущая тема, я не понял, вот эти зашли, которые там, индейцы. Они что, оправдывали вот это, то, что с учителем вот этот ублюдок сделал там, что ли? Я так и не... Просто у меня... Да, оправдывали. Да, Ибраим, было такое. Не, представьте, вот вы, кто постарше, да, насколько вы, насколько вы сами для себя ущербны. Вот из-за того, что вы не рассказываете, да, неправильную информацию, не даете обществу. Вот видите, вот эти вот люди везде лазят. Вот смотри, из вот этого во Франции, который был, его берут там с какими-то людьми, которые там за свои национальные интересы, за свой народ, короче, боролись. Вот берут с этими какими-то, перемешивают и всякие ролики делают с арабскими вот этими музыками и раскидывают. Вы просто не понимаете вот это все, что вы собственноручно, бесплатно, вот так вот дебильными вот такими вот методами делаете. Вы чеченскую борьбу, чеченскую там, я не знаю, вот эту всю трагедию нашу, да, уже там 4 века, которая длится, вот это все, вот как с ОРТ каналов путинцы, вот эти всякие шмутинцы, Соловьевы, короче, там, Пашковы, короче, и так далее, он... Рассказывали, да, всему миру, что он в Чеченской республике, там никто не хочет, никакой, ни народ, это не государство, они хотят, короче, там, шариатов, они хотят там терроризировать, они там сепаратисты, они еще какие-то там. То есть вы вот дебилы, да, вот старшее поколение, вы из-за того, что вы не даете правильную информацию,
следующим, да, там, следующим поколениям, они поэтому бесплатно сами против себя вот так полностью подтверждают всю вот бесплатно, да, вот эту всю пропаганду, которая там против чеченского народа велась. Вы просто все вот таким образом, и даже вот вам объясняешь это, да, вы не можете даже это поймать, осознать, да, вот я не знаю там, что в мозгах, да, у многих людей творится, вот просто вот этот момент, его осознать вы не можете. Как вы вот бесплатно полностью, больше, чем вот эти всякие пропагандоны с первых каналов, там, российских каналов, вот больше них вы сами вот так вот ущербны, сами же себе, сами же своему народу. То есть нету у вас абсолютно непонятия, что какой... Вон во Францию приехал. Ты зачем во Францию вообще приехал? Ты же приехал по политической проблеме, то есть меня преследуют. Это, да, понятно, люди поняли. Потому что у людей, вон, со времен Второй мировой, четко все выработали вот эти новые международные, мировой порядок. И люди понимают, что если он на какой-то территории, там не может человек нормально жить, нормально там иметь свободу слова, свободу там мысли, короче, и так далее, ему дают вот условия те страны, которые научились там цивилизации, цивилизованно жить нормально. Они тебе предоставляют вот эту возможность, среди себя тебя вот так приводят, тебе дают то же самое, что и они имеют. И теперь ты идешь, вообще в 3 года ребенка привезли сюда, вот во Францию. Ему взяли, будучи во Франции, зарядили его на вот это исламистское движение. Потом там какие-то в интернете, там арабская какая-то девчонка, которая учится там, она берет, подстрекает, то есть она плохо учится сама в школе и имеет конфликтную вот такую ситуацию с вот этим учителем. Она берет, пишет эти писюльки туда, что этот там карикатуры показывает и так далее. Да пускай он хоть вверх ногами ходит. Это учитель, он живет у себя дома, он может как и что хочет, кого хочет критиковать там. Если тебе не нравится, взял, короче, чемоданы и флаг тебе в руки. Чемодан, вокзал, Пакистан. Вон, Мавритания, куда угодно. Берешь чемоданы прямо сейчас. Взял чемоданы в руки, пошел, купил билет и все, ушел туда, где об этом не говорят. Почему ты там живешь? Почему вы живете в этих кафирских странах? Среди этих кафиров. Вам не позволяют ни аяты Корана там жить. Вы просто не объясняете и сами не изучаете это. Потом у вас вот эта каша в голове там получается. Вот сюда зашли 3 вот этих вот, короче, артиста, да, которые сейчас были. Они вот поддерживают это дело. Сами живут во Франции. Вот представьте. Если вы поддерживаете то, что вот этот ублюдок сделал, просто берете сейчас же чемоданы, свои там паспорта, документы французские. Вот вы французы, ублюдки, паршивые, негодяи, ненавистники религии, ислама, пророка. Рвете или устраиваете какой-то пикет, какую-то там акцию, да, прям публично сжигаете свои документы, все свои шмотки взяли, короче, что у вас есть там, и все, улетели куда-то в Мавританию, Малайзию, в Папуа-Новую Гвинею, без разницы. Все, если вы с такими настроениями, там, как вы вообще живете, я не пойму. Еще объяснить, да, молодец, надо это все объяснить нам. Давайте это все нужно выставить на повестку дня. Тут нужно разобраться, как это так ты живешь там после того, как вот эти вот
события там произошли, а ты этого мнения, да, как вот этот Будулак, и ты дальше там как живешь, я не пойму. Если ты действительно искренен, что твоему пророку сделали карикатуры какие-то, еще что-то, прямо сейчас, немедля, короче, берешь свои чемоданы, покупаешь билет и все, уехал, улетел оттуда быстро. И все проблемы, они заканчиваются. Зачем тебе жить среди этих кафиров, мучиться там? Если нет, не хочешь улетать, не хочешь, короче, тогда разберись в своей голове, разберись, что ты делаешь. Разберись нормально, пойми, как ты попал в эту страну, почему она тебя приняла. Изучи свою идеологию, которая не разрешает тебе. 6 аятов тебе не разрешают, не дают права жить у кафиров, тем более изначально вот в статусе убежища. Тебе брать помощь не разрешено, тебе запрещено. Ты уже туда каким-то образом попал. Окей, сразу же сейчас взял чемоданы и соскочил оттуда. Нет, не соскакиваешь, тогда значит ты как бы внутренне ты не готов это принять. Тогда изучи свое вот это вот, бурду свою изучи, Ребята, которую вы заходите. Да, вы, которую заходите сюда полностью, как бы со всеми, я не знаю, здесь воюете, да, в этом ТикТоке, за то, что вы сами не знаете. Так, приветствуем вас, говорите. Можно дать вам прослушать? Опа-ля, я хотел свой выключить, микрофон выключил. Микрофон снова включите, когда говорите. Сосуществование. Что? Вы знаете, мы народ. Я исхожу из той истории, которая у нас имеется. Это наше сосуществование с еврейским народом. Вы знаете, мы народ были депортированы. И в годы нашей депортации единственный народ на Кавказе, которые не посягнули на наше имущество, это были евреи. Единственная община, с которым чеченцы могли каким-то образом скрываться, вот наши воины, которые возвращались, которые были из армии сняты и отправлены в Сибирь, они возвращались в Чечню и останавливались у еврейских семей. Они их покрывали, они какое-то время проводили и уходили. То есть и было специально оглашено вот этим обществом, чтобы они не занимали имущество чеченцев. Они говорили, что это такой же народ, чеченцы, это преследуемый народ, как и евреи. И чтобы вот это в памяти чеченцев очень хорошо. Теперь Алаудинов. Я помню, наши старики все время, когда рассказывали, вот я знаю, что когда чеченцев выслали, на территории Чеченской Республики оставались тысячами евреи, горские евреи. Я вот помню, со всех рассказывал своих стариков, что ни один горский еврей, ни один не занял, ни один наш местный еврей не занял ни одного чеченского дома. Ни одного. Ни в один чеченский дом они не заселились. Наоборот, когда чеченцев их соседи выслали, они сохранили все, что смогли сохранить. Вот, действительно, отнесясь к своим братьям, соседам по достоинству. Наоборот, дождались, пока они вернутся, и наоборот, отдали им весь их скарб, что они смогли сохранить. Поэтому тот, кто говорит, что евреи не помогали, тот лицемер. Подожди. Вот то, что ты сейчас дал послушать, это известный факт, который там известен чеченскому, там, ну, скажем так, части чеченского народа. Но те, кто это озвучивают, вот те, кто это озвучивает сейчас, они занимаются лицемерием. Я не спорю. То есть первый персонаж, который этот озвучивает, он возглавил весь вот этот исламистскую вот эту вот среду, да, которая... Нет, первый был Закаев, которого ты дал. Он за Украину вроде. Закаев возглавил полностью всех исламистов, которые вот по всему миру здесь, да, там, ну, чеченской национальности. Более не просто там возглавил, а он их
они их, наоборот, скажем так, вдохновляют, да, вот такие люди, как этот Закаев, они дают им... Но они сказали ж правду. Они способствуют, вот этот Закаев, он способствует тому, чтобы в нашей среде вот эти исламисты... То есть, если бы он нормально бы, осудительной форме бы вот этим делом бы занимался, это было бы понятно. Но он здесь сел просто, делает такие, да, здесь рассказал о с евреями, вот так. А потом там у себя где-то в этих закулисных исламистских, там сура 5, 51, 57 аят. То есть, подожди, ты не отрицаешь то, что они сказали? Нет, то, что я евреи не сохранили отрицаю, это известный факт, это огромная часть. Пусть внизу это запоминают. Да, это известный факт, но проблема в том, что те, кто озвучивают это, да, я понял. Не, как бы это понять, это не... Вот эти люди, которых вы дали сейчас озвучивать голоса, один больше русский, чем сами русские, вот этот второй Алаудинов. То есть убийца самого чеченского народа, тот мудак, который хочет возглавить джихад. Да кто меня перебивает? Что это такое? Убери, это нацист. Это ублюдок, который хочет возглавить сам вот это джихад в Израиле. То есть Алаудинов один из этих. Я знаю. Ну, получается неправильно, когда вот этим... Да даже он говорит правду. Не, он когда вот вы его языком пытаетесь эту правду показать, оно наоборот обратный эффект дает, понимаешь? Ну почему? И он, когда это выговаривает, и тот вот этот, возглавивший всех исламистов Закаев. То есть, когда они это выговаривают, то это обратный эффект получается там. А Закаев, он за Украину, по-моему, да? Закаев, какой мусульманин может быть, который следует Корану и Сунне, не может быть за Украину, ну да. потому что Украина это кафиры. Вон Хусейн Джамбетов был, который в Украине, который и там может джихад против с этими кафирами против этих делать, и там может с этими кафирами против этих делать. Я понял. То есть я сейчас об этой персоне, меня не интересует этот Закаев, как его личность. Меня она интересовала, когда я думал, что он следует государству, следует закону, следует демократии, когда я на него повелся. Я тогда, я ему как бы такой кредит доверия давал. Но когда я узнал, что он уже полностью на этой исламистской теме и сам возглавил всех исламистов, то какой бы он хороший мальчик не был, в его идеологии прописано, что нужно полностью с кефирами враждовать. А он этого полностью придерживается. То есть в Коране, Сунны и, скажем так, он именно сторонник того, что от себя он религию не может понимать или ее интерпретировать и так далее. Да, у него есть свои вот эти, скажем так, духовенство, да, которое им управляет, скажем так, в этом плане. То есть говорить, что можно, что не можно. Поэтому там, какой бы ты хороший мальчик не был, у тебя в идеологии это прописано, а ты этому слепо следуешь. А вот этот Алаудинов, это вообще тоже мразь, которая туда, короче, грозится, короче, джихад делать. В принципе, Закаев то же самое. Закаев тоже на той же теме. Я не знал про Закаева. В любом случае, его исламисты, которых он возглавил, они все на этой теме. То есть они все на этой теме, чтобы там джихады делать. Я думал, Закаев атеист и не мусульманин. Закаев, я не знаю, атеист, там, он может там прикидывается, короче, но он сегодня, даже если он атеист, он сегодня возглавил вот этих исламистов и их... Секунду, я перебью, я скажу внизу там одному, там, как его имя? В общем, Белгер, когда вас бомбила Россия, Ясер Арафат
ну, главарь палестинской автономии, сказал то, что бомбежка России это внутреннее дело России, и нам плевать на Россию. Это сказал президент Палестины Ясер Арафат. А то, что вы помогали единице, это ерунда. Ничего, это было не так. Президент Палестины Ясер Арафат, он целовался, обнимался, в губы пытался Ельцина целовать, только Ельцин уворачивался, лоб подставлял ему. И, по-моему, там все-таки он его смог в губы поцеловать, как бы тот не уворачивался, по-моему, там было. Ну разве Ясер Арафат не говорил, что бомбежка Чечни это внутреннее дело России? Ясер Арафат, это так и так, он полностью как бы поддерживал Россию в этом. Но проблема в том, что Ясер Арафата исламисты не считают каким-то показателем. То есть это для них там джагиль какой-то, полупокер, да, там, непонятный, короче, с кафирами, там, с евреями, туда-сюда. У них вот такая тема. А тут другая тема совсем. Тут именно эмир Джамаата Хамас, вот Джамаат Хамас есть такой, который делает джихад с этими, с евреями, там, Израилем. Вот этот эмир ихний, Халид Мошаль, по-моему, или как его? Вот это... Да, вот этот Халид не просто какой-то полупокер, не джагиль никакой, а эмир всего хамасовского джамаата, вот он приезжал в Россию, в Москву, и прямо в Москве, в Кремле там давал интервью в 2006 году, что Чечня это внутреннее дело. Когда у него спросили, как вы вот считаете насчет того, что там в Чечне там происходит война туда-сюда, он аккуратно сказал, что Чечня это внутреннее дело Российской Федерации. Все, и после этого ни один араб, ни один не мусульманин, ни какой-то хренсульманин, никто абсолютно ничего в его адрес не сказал, его не затакфирил, ему не угрожал никто и так далее. Поэтому точно так же вот сегодня в такой ситуации насчет вот этих вот там, палестинцы или кто они, я не знаю, там бегают вот эти по пустыне, там на евреев постоянно там нападения устраивают. Вот эти вот чуваки, это внутреннее дело Израиля. Все. Абсолютно. Израиль полностью имеет право защищаться, полностью имеет право навести порядок на своей территории. И это не вообще пример и не в пику, короче, не в противовес тому, что они сказали чеченцам, потому что чеченская земля, чеченская территория, это исконно чеченская земля, которая просто захвачена, оккупирована Россией. А вот эти арабы, у которых 22 государства, и которые еще евреям не дают там на своей исторической родине, после того, как кафиры вернули все вот эти мусульманские земли, отказавшись от вот этого имперства, да, то вот это то, что евреям какой-то свой кусок там достался, и они не хотят, чтобы евреи вообще существовали как народ, как государство, хотят их в море куда-то скинуть, и еще 23-ю Арабскую республику там. Это вообще не надо никакие параллели с чеченцами вообще проводить. У нас нет идеологии. Да, у нас нету ни в идеологии, ни в религии в какой-то чеченской, ни в каких-то преданиях, что русских надо в море куда-то скинуть. Они не должны существовать, чтобы их... Как будто бы у нас, у чеченцев, 22 каких-то еще государства запасных есть. Алло, это вообще... Нас вон с евреями можете сравнить, которые вон с этой всей арабской империей там одиночки. Можно я что-то объясню? Здесь один внизу сказал то, что евреи это евреи, а сионист это сионисты. Так вот, дело в том, что любой еврей это сионист. Сионист это тот, кто желает жить на своей земле. Антисионист это нацист, который говорит, что только евреи не имеют права на свое государство. Все. Так, вот так тут что тот, кто внизу пишет... Да, там кто-то писал, я пропустил просто. Сейчас я его ник... Когда я про Закаева, про Алаудинова, про этих комментировал, палмобиц, типа, не говори какие-то, палево, типа, да, там, неправильные какие-то вещи. Я не понял, что это было.
Я сейчас твой ник никак не вспомню, какие-то 3-4 буквы у тебя. Что я сказал не так? Что Закаев не возглавил исламистов всех? Или что Алаудинов не грозится делать джихад против Израиля? Или исламисты, которые там вокруг Закаева крутятся, они тоже не хотят джихад против евреев делать, да? За это как бы... Я не пойму, что я не так здесь сказал. Ты прав абсолютно. Алаудинов много раз высказывался против Израиля. Я это помню. А насчет Закаева я не знал, я только сейчас узнал. Я тоже не знал много лет подряд. Ладно, ребята, я вниз. Всего хорошего вам. Свободу Чечне. Взаимно, взаимно. Так, кто у нас? Кто у нас? Так. Извиняюсь. Так, один момент. А вот Винтура. Винтура это говорит. Ибрахим, валлахи, ты без меня такие вещи говоришь некрасивые. Я тебе слова плохого не говорю. Казан, да, Я про тебя вообще ничего здесь не говорю. Я тебя попытался как бы разъяснить, что здесь. Видишь, опять с собой как говоришь, ты в унисон говоришь. Валлахи, при всем уважении. Дискутировать, садалло. Ты что-то сказал, когда тебе начинаешь отвечать, ты не даешь ответить. И, короче, у нас с тобой получается так, что ты меня потом заставляешь перекрикивать себя и уводить на эмоции. Поэтому лучше послушай или там отпишись внизу. Как-то так. Так, где у нас модеры? Почему никого не поднимают, не принимают? Давай, уже отбой или как? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجاهدين يا Сейчас, чтобы меня это не накидывали там, что я что-то на Закаева сказал, не на Закаева, на этого. Мы здесь в ТикТоках, в Телеграмах 1000 раз все то, о чем они говорят, где они встречаются. Вон в Швеции, когда они встречались, здесь и спецслужбы, и все уже прекрасно знают, да, что они там обговаривали, как нас угомонить, нас остановить. То есть вот эти все исламисты, они там какие-то эти строят, короче, планы, да, там насчет того, как нас, вот что с нами делать, да. Поэтому вот эта тема, да, там, я не просто из пальца откуда-то высасываю. Насчет того, что Закаевы вот эти, какая у них концепция, там, идеология, четко объясняет их вот этот джамаатовец, их соратник, короче, их вот этот близкий, ну, один из этого, из их духовенства, из их духовного, скажем так, круга, Сосетлинский, и вот этот, который тоже палестинец, Ислам Белокиев, то ли ингуш, то ли там получеченец, что-то такое, непонятно. Вот эти вот двое, они четко раскладывают концепцию Закаева. Как они прячутся за демократией, чтобы там кафиры, короче, их, скажем так, о них неправильно что-то не подумали, им приходится говорить, что они за демократию, и таким образом, а так они, и ИГИЛ, он хоть, скажем так, распался,
Но идея, короче, она все еще живет, Сосветлинский четко это разъясняет. ИГИЛ и Эмират, короче, название типа это без разницы. И они вот хотят за основу, паразитируя на чеченской трагедии, да, там, на политической вот этой ситуации, как бы используя вот эту вот карту, как плацдарм, да, как площадку, устанавливать там свои вот эти идеологии Корана и Сунны. Понятно, что это чисто говнюковая тема, да, но вот эти люди, они ее озвучивают и говорят, что это их концепция. Всюду в Европе, демократических странах, чеченского народа строят шарипаты, бурякаты, храникаты, хрен знает что. Вообще, когда им аяты проводишь, и адисы, в которых Аллах, пророк, отрекается от мусульман, которые попросили помощи у кафиров, жуткие харчи, вообще плевать хотят на этот Коран и адис. Вон с этим Закаевым здесь есть этот Майрбек Тарамов, по-моему, да, в Швеции, который. Короче, в Германии удуговский племянник снимает синагогу, их окружили там сразу спецслужбы, взяли за шиворот, утащили, короче, и спрашивают, ну, там у них идет расследование, и потом этого удуговского племянника в эфир приглашает Тузик Абдурахманов, Тумсо, да, Тузик в простонародье, замдиректора электросвязи, брат мусульманин Шмакового брата, с ним делает эфир. И тот вот с такой бородой до колен, короче, сидит напротив него, который племянник Удугова, да, понятно, Удугов впервые нападем на кефиров в 20 веке, туда-сюда. То есть его племянник сидит с Тузиком, делает эфир, и Тузик говорит, что... у него спрашивают, а почему вы снимали синагогу там туда-сюда? И тот говорит, мы снимали в Германии достопримечательности. Не, представьте себе, вот по Корану и Сунне исламист, короче, там, да, весь из себя, да, мы только, короче, за шариат, там, Тузик, да, который топит. Никакое там братство на общечеченских принципах, общекавказских. Мы только по Корану и Сунне, даже если нас двое, мы в джамаате Хамбаль бин Бамбаль какой-то. То есть вот эти люди сидят и рассказывают нам, что эти снимают достопримечательности в Германии. Вот с такой вот бородой. То есть понятно, что он сам ничего там не сделает, как его дядя Удугов Мавлади, да, который провозгласил джихад, короче, впервые в 20 веке, напасть на кафиров, и после этого его никто не видел. То есть самый первый, кто улетел, создав вот этот плацдарм, да, почву для того, чтобы на нас напали. То есть тут то же самое. Племянник тоже весь в дядю пошел, полностью снимает синагогу, чтобы потом скинуть каким-то будулаком и показать, вот смотрите, вот там синагога, там какая-то, да, чтобы подстрекать. И тут сидит он с Тузиком, и, видите ли, достопримечательности они, оказывается, снимают там. И потом вот этот закаевский представитель со Швеции, Тарамов, сидит и начинает, короче, сказки рассказывать в интернете. Да как это можно? Я сейчас, наверное, очень, скажем так, копирую, да, его это самое... Ну, правдоподобно, скажем так, да, вот так, как он говорил, да, как это можно, чтобы чеченцев за что задержали? То есть он его отмазывает, своего брательника, своего другана Удугова, короче, этот его кореш, короче, его племянника там тоже сел, отмазывает. И потом перешел аккуратно на раввинов. Когда евреи
там туда-сюда, они были по всему миру, их раввины, они им сказали, чтобы они учились, там туда-сюда развивались, и вот так вот еврейский народ аккуратно там. Ну, то есть такая тема, да. Тут он и про раввинов что-то прогоняет, и тут же он оправдывает вот этого деятеля, да, там технично. Потом, кстати, это видео он вообще там слился, удалил его, когда я ему сказал. Он-то представитель, и я тоже тогда в их закаевской вот этой команде там. И я ему потом в личку пишу: алло, вы что, с катушек слетели? Вон какой-то синагогу снимает, ты что сел туда, короче? Оправдываешь его деятельность, про каких-то раввинов сказки рассказываешь. И короче, там, я ему объясняю, тем более вот это дело сейчас, только оно в процессе у него. А там полностью их за шиворот потом возьмут, а ты, вон, закаевский какой-то представитель, сидишь, ты что там вообще рассказываешь? И он, короче, на меня начал это самое, там, ну, быковать там, ну, пожилой человек, я его как бы проигнорировал просто, да. Делай, что хочешь просто. Не надо, я тоже в этой системе. Зачем мне вот это дело нужно ваше там? Потом я, когда уже дальше начал ковырять, оказывается, этот кореш, короче, у Дугова оказался. То есть вот эти вот движения, да, вот этих вот людей там, всякие завуалированные исламистские вот эти вот какие-то там прыжки отсюда с одной стороны в другую, да. Кстати, сразу это видео потом слился, удалил, потому что когда узнал, что это дело еще в процессе там. Короче, вот такая вот тема здесь насчет вот этих Закаевых всяких. То есть, к сожалению, институт старейшин Бахтана буй, мечабу нету, Бахтана бацакой, хайкалдал, кегичан, вот он сидит, сам говорит, раввины там сказали туда-сюда. И ты, если бы это искренне делал бы, нормально, если бы вы, я не знаю, что у вас там в голове, да, нормально, если бы вы себя вели, цанахил. Цабахкина, бахкина, позиции, да, лец, кегичар, зудхил, сагхил. Идеологически, дерьмо, тут ирвахадисин. Там бы сидел бы и четко бы, если бы вы объясняли бы, да, там, что надо делать, как надо делать, что такое там чеченец, что такое хорошо, что такое плохо, там, молодежи, а вы вот этим вот занимаетесь, лицемерием, отсюда, сюда, и вот такие же лицемеры и здесь дальше поэтому появляются, да, как и вы. Поэтому вот это, люгар. Финансирования с Москвы не будет тогда. Тогда финансирования с Москвы не будет. Да, вот этот институт старейшин, его поломали просто, понимаешь? Вон там под русский сапог всех затащили, а здесь, которые якобы, казалось бы, вырвались оттуда, да, там по миру где-то разъехались. Вот они тоже, короче, под этим сапогом сами туда залазят назад. Вроде он соскочил, но потом опять идет туда, короче, под этот сапог залезает. Ну, как обычно, вот, когда сегодня мы спрашиваем вот это муджахидов комнатных, блогеров, исляма, вот для вас является вот этот террорист гребаный, который на учителя напал, героем? Не-не-не-не-не-не, это не наш герой. Это это не наш. Это чей-то их. Нет, Сас, я майорвый, у нас же был институт. Этот хочет подняться. Хочешь поднять его? Стелла, я уже не могу его слышать. Я его пытался несколько раз. Вот ты с ним разговариваешь, он что-то тебе скажет, ты начинаешь отвечать, он сразу тебе в унисон говорит. Опять, и вот так с ним не получается. Йо, маршал. Ибрахим, чего хасхи трясуна айц, камел бич. И под каждое видео и арабский, и мотив ваши системы. Да, под каждым видео арабская музыка идет. Любой, все герои, геройские поступки. Вообще, вон там при Советском Союзе, которые люди даже
даже не дожили, короче, до какой-то военной, там, вот этой всей движухи, да, которая в 90-х появилась. Даже там, которые люди где-то в присовке жили, даже им умудряются куда-то на фон поставить арабского этого ноющего, короче, чувака. Втягивание, и опять же, втягивание в арабизацию. Ну, в Арабию, да, вот их не в религию, все такое. Эти полностью под плинтус, под шконку, загнание. Юк, ногчи, цаумят, типа арабский балбалай. Дахуэттичи, балбалай. И нашич, и арабский, частушки стояч, массу метти. Это балбалай. Хейхоби, вообще хую цаца, хулю цаца. И бахпаса. Царь хую цуца хош, и хумш, и арабский, нуть даш. И хумш, и койси, любой цабух да, не, тензиль метресена, халия, ватагвали, дауали. Не, представь, вот старейшин Шбуин с Бахкана. Салам Вот алейкум, что- можно поговорить, ребята? Руслан, Если можно, салам алейкум алейкум. салам. Я уже- Приветствуем вас, Маршал, приходите я вас свободно. Если можно, я хочу задать вопрос. Или вы мне задайте, я из Казахстана. Или Да, вы мне да. задаете, или я вам. Не, вы задавайте раз. Да, насколько я понял, я на братский чеченский стрим попал. Ну, у меня вот вопрос. Как вы можете, да, после того, что Россия с вами сделала, идти за Россию убивать людей? Вот представьте, это они же ваших бабушек, дедушек, родителей, детей просто убили, да? И вы за них идете в Украину убивать украинских детей, бабушек, дедушек. Как вы с этим живете вообще? Как Ну, внутри вас? Руслан, Как вы с Руслан, этим как бы вообще, вам, вот как? как бы вам Как вам помягче, вообще? как бы вам помягче Если- объяснить Не это, надо да, помягче. чтобы... Зачем? Ты скажи так, как есть. Зачем? Помягче не Ну надо. так как есть, если будет, это слишком грубо у нас с вами получится. Что там Потому что, русские подожди, джихады. Мы на джихаде. Вендетта, да, На объясни. каком джихаде? Вот Слушай, смотрите. очнись. Какой джихад? Вот Очнись. смотрите, видишь, вендетта, мысль, да, цаолит, цадаэл, есть. Какой джихад? Вы Цакамел, да, что, с ума уолма, сошли? велле, соценс. А раз, Вы я с ума сошли? Какой джихад? Вы с ума Все, сошли? хинциш тем дает тарюхцу, он не даст теперь, у нас получится вот на этом зациклиться. Я просто хочу объяснить Руслану. Руслан, вы в Казахстане живете? Да, в Казахстане. Вы вот, ну, как бы это помягче. Вот вы там в Казахстане, Да не надо помягче, говори, как вы есть. под Зачем русским помягче? сапогом находитесь, понимаете? Вот вы там у себя в своем государстве. Это вы так решили, да? Я так не решил, но мы даже вот по некоторым Но недавним если вы событиям... так не решили, зачем вы говорите это? Ну, Вы Руслан, спрашиваете- давайте я вам договорю сначала. Я же вам говорил, я Скажи. постараюсь максимально мягко высказаться, да, потому что вы же тоже решили, что чеченцы там смирились с вот этим, из-за которых там убивали, а как вы это делаете? То есть у вас тоже есть какое-то представление. Поэтому хочу вам, ну, так немного так, скажем так, грубо это сказать, чтобы вы лучше холодный душ, скажем так, делать. Вот Казахстан, у вас вот недавно были события, да, которые аккуратно там с Россией даже подкатили, помощь подкатила, и это все задавили там, да. То есть, а мы вот, наше вот государство, да, мы с 94 года по 96-й одну войну провели с Россией, да. Потом вторая война Нет, у брат, нас с Россией помощи не было, они пришли и убили. Давайте я вам доскажу сначала, да, вот доскажу, Да, что скажите, произошло. да. Просто Да. меня здесь отключают почему-то. Наверное, Ну, по-мужски наверное, это. потому что вы в унисон говорите, поэтому... Не, вас наверное, смотрят. это по-мужски. Ну, а я вас слушаю. Ну, Руслан, тот видите, самый. вы сейчас переходите на грубость, на личности. Я с вами не хочу как бы конфликтовать. надо, Я да. уважаю, потому что я уважаю Казахстан, казахов, Казахстан, вообще казахстанцев. Ну, я просто, чтобы вы... Чеченцев, я тоже настоящих ичкерийцев и чеченцев уважаю. Да, ну вот Конечно. смотрите, просто чтобы получше вам объяснить,
вот даже сегодняшний ваш Казахстан, да, он сумел, ну, пока, скажем так, не полностью, но частично из-под влияния России, как бы, все равно там, как бы, за по сегодняшний день влияние России, оно остается, да, то есть все равно, как Россия говорит, вот там против этого Я кардинально извиняюсь нельзя. перед вами. Баркал, вам за ваш ответ, Да. Баркал. А вы Да, на мой да, вопрос а вот можете смотрите, ответить? я поэтому Баркал отвечаю. вам на А мой вот у вопрос нас миллионный народ, 1 миллион. С 94 по 6 год одна война. Полностью все разрушено, разбито, короче, 120 тысяч жертв. Там потерянные люди, без вести, калеки, короче, все вот это страдания и так далее. Потом приносят нам вот эту идеологию. Через эту идеологию, короче, потом внутренние опять вот эти какие-то там непонятки, никто не может нормально на ноги встать. То есть все, народ находится в такой, все еще в войне, скажем так, да, вот в такой ситуации военной. Потом вторая война, официально второй раз, в 99-м там нападают, и, скажем так, там до 2005-2007 года вот так вот ведется, короче, такая борьба. Погибло за первую, вторую 300 тысяч в целом у нас, да, населения, из миллионного населения. То есть вот в такой ситуации, так, у кого это микрофон? Кто микрофоны будет включенными оставлять, будем спускать вас. Вот в этой, плюс еще перед всем миром такая картина становится, что мы виновны. То есть весь мир нам говорит, сидите под русским сапогом, вы внутреннее дело Российской Федерации. Вот Казахстан нам говорит, что, официально Казахстан говорит, что мы внутреннее дело Российской Федерации. Украина нам говорит все время, что вы внутреннее дело Российской Федерации. Европейские страны нам говорят, что мы внутреннее дело Российской Федерации. Америка нам говорит, что мы внутреннее дело Российской Федерации, и вы должны сидеть под русским сапогом. И вот эти ваши жертвы – это внутреннее дело Российской Федерации. Руслан, Да. а ты сам как думаешь? Так, я сейчас тебя выкину, кто ты говоришь. Я пока хочу докончить мысль. И вот во всей этой ситуации, да, после 300 тысяч жертв, после того, как всем миром нам объяснили, что мы внутреннее дело Российской Федерации, во всей этой ситуации теперь мы стали внутренним делом Российской Федерации, а внутреннее дело Российской Федерации военно обязывает своих граждан идти воевать в Украину. Что вам непонятно? Нет, убивать украинцев, скажите сразу, за деньги. Конечно, убивать за деньги, как и все мобилизованные русские за деньги. Как Руслан, вы не слушали меня, да? Извини, пожалуйста, можно я спрошу у него вопрос? Извини, пожалуйста, что я тебя перебиваю. Руслан, а вам не стыдно за своих казахов, которые в советском составе ходили и убивали чеченский народ? Приведите примеры. Какие вам примеры? У вас есть целые списки имен? Я же вам вопрос задал. Народа, который воевал в Афганистане. За то, что мы приютили чеченский народ и все. Секунду, вы не приютили, вас обязали приютить. Где мы убивали чеченцев, скажите? Секунду, Руслан. Вас обязали приютить. Секунду. Все хорошо, обязали. Руслан, да. я так понимаю, что вы не слушали Ибрагима, потому что он с вами деликатно. Я с вами деликатничать не буду. Вы со мной в унисон не будете говорить и не переговорите меня. Я вас уверяю, я женщина, говорю быстрее, больше и намного умнее вас. Поэтому закройте свой ротик и послушайте меня. В Советский Союз, когда была война с чеченцами, Казахстан участвовал тоже в этой войне. Вам за свой народ не стыдно? Открывайте микрофон, рассказывайте. Если хотите списки, я сейчас открою списки, почитаю имена. Да, мы не убивали чеченцев в этой войне. Конечно, вы не убивали. И они не убивают украинцев. Дальше что? Какие претензии? Не убивают, все, так и ответьте, что мы не убиваем украинцев. Все. Так и отвечают вам. Или вы геополитику не понимаете, или вы очень глупый человек. Геополитика, вы идете за деньги убивать людей. Вы что, с ума сошли? За какие деньги, Руслан? Это вы за деньги убивали. 200 000 рублей в месяц.
Так вы понимаете вообще, в какой вы эфир зашли? Потому что вы зашли в нищету и ходите убиваете Нет, людей. это вы тупой человек, который зашли А в эфир Россия? к людям, которые... А Послушайте Россия? меня, Россия. Вы пока Казахстан еще дружит с Россией, поэтому не надо выпендриваться, ладно? Вы пока официально еще не вышли против России. Поэтому давайте вы не будете иметь претензий к чеченцам, а имейте претензии сначала к своей стране. Мадам, вы мне отключаете микрофон, как крыса? Нет, я вам не отключала микрофон, у меня нету модераторства Какая-то здесь. крыса мне отключает там микрофон. Крыса какая-то. Так, Может быть, вы просто будете отвечать? Что делать, если вы не понимаете? Вы тоже участвовали в убийстве чеченцев. Что ты мне рассказываешь? Казахи участвовали. Неофициально, но участвовали. Что ты мне по ушам едешь, они участвовали. Я лично со своей матерью ехал в Грозном лет... Слушайте, крысы, вы можете не отключать? Да слушай секундочку, Руслан. Вот как раз ты же говоришь, что казахов не было. Я лично со своей матерью ехал за рулем, со своей матерью. Мне тогда было лет, наверное, 15. Слушайте, крысы, не отключайте. Я попал на блокпост. А так как моя мама жила всю жизнь жила в Казахстане, она четко знала казахский язык. Мы приехали на На блокпост. самом деле, да, вы на... Приехали на блокпост. Дослушай. Который отключает. На этом блокпосте один оказался такой, как бы видно было, что он казах. И все русские. И моя мама говорит ему: ты казах? Тот такой смотрит, говорит: да. И моя мама ему на казахском, как начала, короче, его жестко проехалась по нему. И они нас не проверили, ничего, тупо отпустили. Мы в блокпост поехали и уехали. Я не хотела к Руслану так жестко обращаться, Руслан, но вы вынуждаете просто говорить вам правду. Иногда, пока пощечине не получит человек, да, вот этой правды, он не понимает. То есть вы даже не постарались посидеть чуть-чуть, послушать эфир, что за люди здесь сидят, о чем они говорят, против чего и за что они топят. Вы пришли к людям, не к правильным людям с претензиями. Эти люди как раз не за Россию и не сидят. Вот крыса как раз-таки вы, Руслан, потому что зашли не к правильным людям с неправильными претензиями. Поэтому сначала извинитесь за то, что вы пришли к людям с претензиями неправильными, потом извинитесь за то, что вы, казахи, тоже участвовали в убийстве чеченцев, а потом вы придете еще раз сюда, и я вам объясню, как работает геополитика и за что в этом эфире топят, хорошо? А теперь удалитесь, пожалуйста, идите поспите, выспитесь, у вас там уже поздно. Да он вообще не знает, не понимает. Казахи и сейчас участвуют в Украине, за Россию в Украине воюют. Кому дают по 7 лет, когда они возвращаются домой. 5 лет одному дали, 7 лет одному дали. Это неофициально, они поехали в Россию, там завербовались и воевали. Просто не Вернулись, да, хочет говорить о том, что со стороны Украины тоже чеченцы убивают, кстати, своих же братьев. Ничего не хочешь сказать насчет этого, Руслан? Нет? Совесть не позволит правду сказать? Мыши-крысы. Угу. Перестань в зеркало смотреть, не увидишь мышь. Ну там вот если за украинцев говорить, понятно, что он даже на мою аватарку можно посмотреть, да, мое отношение там к украинцам, вообще к украинскому народу, к украинскому государству. Тут абсолютно ничего непонятного нету, что там происходит. Но когда вот эти претензии, почему вы, чеченцы, туда... Алло, я не пойму, что чеченцы должны... Казахи под корягу заползли, украинцы под корягу заползли, Америка под корягу заползла. Европейские страны под коряги не выползают. Непонятно всем почему-то, что Россия на Украину что-то нападает, НАТО, не НАТО, что-то непонятное там всем почему-то. Вы все под корягу заползли, никто оттуда не вылезает. Мы люди, народ, который 2 войны с вот этой Российской Федерацией, и все нас еще в итоге, все нам доказали, что мы внутреннее дело Российской Федерации, и все нас под этот русский сапог затолкнули. Другая проблема, это как это, через что, там, через идеологию, как это долгая тема, да, разъяснять, но факт, окончательный факт, это то, что все сказали, что вы идите под свой русский сапог туда. И все сегодня, Америка под корягой даже, да, там, ну, грубо говоря, да,
никто не хочет в лобовую сталкиваться с этой империей, короче. И потом сюда заходят, а вы почему? Да вы все под корягой, кто там, Казахстан, я не знаю, Украина, он все оружием, всем миром не может там устоять даже, удержаться, еле-еле. Вы что хотите, чтобы мы, чеченцы, еще в третий раз каким-то образом задебилизированные, заисламизированные, вообще не понимаю уже полностью там национальное самосознание, потерявшие, вообще ориентацию в этом мире потеряв. Нам доказывают, что белое это черное, черное это белое. И все поверили. Вы знаете, что в основном чеченцы, которые там, они все, они же интуитивно понимают, что русские это зло. Но весь мир нам говорит, что вы под русскими. И у людей полностью ломается вот это в голове вообще представление, понимаешь? Когда тебе всем миром говорят, что ты под русскими там должен находиться, а русские они плохие, и потом в Украине вот эта война, и потом начинают чеченцев туда закидывать, потом их обвинять. Эти люди, а там им еще на ушах сидят вот эти балаболы. Типа это все евреи, это все евреи. Вообще там полный, короче, полная каша, да? Со всех сторон вот это вот. Я сейчас не пытаюсь там кого-то оправдать. Любое все равно преступное какое-то действие, любой преступный приказ, любая там кадырка вот эта, да, которая выполняет преступные приказы и гнобит и чеченский народ и вот этим занимается, она не уходит из-под ответственности. Это я тоже понимаю. Но казах хочет, я не помню, ты казах хочешь, чтобы мы сейчас, вы где-то под корягой, да, там, под русским влиянием, а чтобы мы, вот, чеченцы, на себе раз тельняшку порвали, раз, там, ватник порвали, там, керзовые эти сапоги, да, все разорвали на себе, взяли, короче, такой этот бросок сделали Российской Федерации и не шли, перестали, короче, идти в Украину. Ибрагим, ты видел, был эфир у Арслана Арцуева вчера, там Идигов выступал такой? Видел? Эфир не видел, но про них знаю. Да, и, короче, я вчера поднялся, и этот Идигов от меня как черт, короче, от Ладана отскочил. Я его в рот отымел, вот этого Идигова, который войну привел в Чечню и захватил власть вместе с Дудаевым антиконституционным образом. Поэтому зря ты так говоришь, кстати, на честное имя Рамзана Ахматовича. Подожди. Во-первых, осуждаю вот этот мат твой. Ну, я вынуждена, прости. Во-вторых, Идигов и Дудаев, их надо вообще разграничивать. То, чем занимается сегодня Идигов, и то, чем занимался Дудаев, это вообще разные вещи. То есть Идигов это вообще государственный преступник, который вместе с Эндербиевым полностью как бы замешан, да, вот в этой теме подлога Конституции Чеченской Республики, после чего у нас начались игры в ислам. То есть он один из тех, кто, хотя он сам там, я не знаю, атеист или кто он, один из тех, кто открыл... Но он очень боится, разговаривать. Так, подождите, со мной в унисон не говорите, да? Это один из тех, кто открыл вот этот вот ящик Пандоры, да, исламистский. Вот что сделал Идигов. А Дудаевым его сравнивать, вот это что такое было? Подробнее объясните, 1, 2, 3. Ну, он же был в ОКЧН, был председателем Идигов, а Дудаев был секретарем. Какой ОКЧН? Какой Общенародный конгресс чеченского народа. Общенациональный конгресс чеченского народа. Да, там Идигов к этому... Ну там заправлял Идигов. Алло, Идигов это вообще депутат парламента. Он в общенациональных конгрессах на мою, это самое, насколько я знаю, вообще даже там не участвует. Нет. Он был депутат, да, но он изначально из ОКЧ. Но он же какой-то там водопроводчик, инженер какой-то вообще. А нет, и вообще не в курсах, кто он, чего, не рассказал. Я, короче, его на эфире, посмотрите, я его отымел. Он меня испугался.
Стал кричать, 123-й уберите ты его. дебил, блядь. Ты куда, блядь, нахуй этого самого Джохар Дудаева ты лепишь? Ты, обезьяна, блядь. Послушай, Я что ты ругаешься? Ты что, бля, решил, бля, на Джохар Идиго, Дудаева ехать? отымел я на эфире. Подождите, друзья, подождите. Аккуратно, не спешите. Этот Слышь, блядь, 123-й. Джохар Дудаева прилепить для кому-то. Да блядь. помолчи ты, свинья украинская. Один момент. Это самое, не надо нам здесь эфир сбивать. Вот этот 123-й, Джохар Дудаев, Идигов, вот то, что ты говорил, я не понял. Объясни мне, что Дудаев сделал. Значит, Идигов был председателем ОКЧН официально, то есть его избрали. Идигов не был председателем. Как не был, ОКЧН. почитай историю, он формально был председателем. Не Он это знаю, кто подтвердил. тебе там, Аслан или кто тебе это наговорил. Он сам Идигов. сказал это на эфире, и это в документах есть. Он Второй председатель раз, когда- парламента. Алло, ты там все спутал. Председатель парламента Идигов был. Когда второй раз они собрали И то- ОКЧН в и то- 96-м, он был председателем. Да блин, какой 96-й? ОКЧН 96-м. Ты вообще о чем? Не выключайте мне микрофон. ОКЧН это вообще 80... Он пьяный или болтун тут. Да, короче, я его его выкинул. Документы. И теперь объясняю. Никакого ОКЧН в 96-м там нету. ОКЧН это конец 80-х, начало 90-х. То есть в 90-м году на третьем созыве вот этом заседании ОКЧН принята декларация о государственном суверенитете. Там вообще Идигова тема, он просто путает. Идигов председателем парламента был, и то там в какой-то момент, когда, короче, там действующий председатель там каким-то образом у него заменил. Да, Ибрагим прав. Ибрагим. Ибрагим, мне, украинцу, даже стыдно стало то, что она начала рассказывать в отношении Джохара Дудаева. Ибрагим За Джохара Дудаева совершенно даже я, верно. украинец, готов голову оторвать, блядь, этому петуху, блядь. Ибрагим Нарушил. совершенно верно все подметил. Аккуратно, И без вообще, мата. Ибрагим, А я меня не боюсь слышно? этого сказать. Ибрагим, меня слышно? Меня слышно, Ибрагим? Да блин, не могу микрофон включить. Слышно? Друзья, у нас не приветствуется мат. Я прошу Да. соблюдать. Ибрагим Дай мне, совершенно пожалуйста, верно все. Стелла, Модератор, с подожди. двух телефонов сижу. Стелла, смотрите, все, кто здесь находится, вот Ибрагим все правильно подметил. Если Ибрагима хоть кто-то здесь обидит, со мной дело будете иметь, точнее с Вендеттой. Потому что Вендетта и Ибрагим чпокаются в попу. Понимаете, два пидораса. Какие смешные вещи ты сейчас сказал. А где вот смеяться, в каком месте нам начинать? В очко смейся, друг другу в очко смейтесь. Шел нахрен отсюда, дебил, блин. Твой вчерашний Так. сон рассказывал, походу. Еще одна попытка, нормально. С России, с российских этих чупал делится, ездит там. Нашествие, 123-й, этот, блядь, на работе находится. У них все только об этом, речь, больше ничего в голове вот нету, только это у него в голове. Ну, такое бывает, когда человек по жизни импотент, знаешь, это единственное, что у него остается, это только говорить об этом. Так, вот слава Украине. Давайте вы тоже. Что вы хотели сказать, говорить? А я уже сказал. Даже Джохар Дудаева, бля, любому оторву голову, бля. Неважно, Слава какой он, бля, нации был. Слава Украине. Потому Ислам что не Джохар хочет, Дудаев да, это уважаемый человек. Это человек, блядь, воевал, блядь, за Чеченскую республику и все остальное. И это достойный человек. Как бы там ни было. Он не продался никому, блядь. И не прятался ни от кого. И не дай бог, любая собака что-нибудь скажет, блин, нахуй, бля, будет отвечать не только... Я не буду, я только поддержу тех ребят, чеченцев, наших побратимов, которые, бля, воюют за Украину. Так. Осуждаю. Да, насчет Джохара. Нормальный был человек. Какие ты, бля, нахуй, бля, там шакалы прибегали сюда и герой. рассказывали, кто такой Джохар Да, Дудаев, герой, бля. только вот это Я, вот украинец, там... знаю, что такое Джохар Дудаев.
А есть Вот эти, эти блин, вот которые называют угрозы, себя... там, отрывать голову и так далее, это мы не приветствуем здесь. За Жухар-Дудаева я украинец, блин, пойду воевать до сегодняшний день, блин. І за тих пацанов, побратимів, Слава. які захищають или защищают территориальность не только нашей Украины, а еще свою республики Ичкерии, блин. Точка. Красавчик, красавчик наш. Мне посрать, блядь. Дудаевцы эти, блядь, кадыровцы, блядь, это, ой, дудаевцы, кадыровцы, блядь, это, блядь, шо было, блядь, нам, блядь, будут отвечать за все грехи. Брат, ты 3 камня Так, используешь? 3 камня. подожди. Слава Украине. Салам Благодарю алейкум. за признательность там по отношению к Джахару, но у нас мат не приветствуется, поэтому спасибо, что у нас в эфире были. Салам алейкум. Так, ва алейкум ассалям, ва рахматуллахи ва баракату, ахи. Ваши дела. Нас двое. Добро пожаловать, будучи свободным, марш Орел. По-чеченски вас еще приветствую. Я карачаюсь, брат мой. Красавчик, красавчик. Уважаю чеченский народ, братья чеченцы. Что за дискуссия здесь ведется? Вот, как бы, хотим понять, знают ли карачаевцы о том, что есть такой хадис, в Бухаре хадис. Аль-Бухари. Да. Знаешь, да, ты красавчик. Что Айша в возрасте 9 лет была выдана за 53-летнего Мухаммада. Карачаевцы знают про это? Сахих хадис, сахих. Смотри, я за всех не буду говорить. Продолжай, я тебя слушаю. Я знаю, продолжай, я хочу, чтобы, что ты хочешь сказать, этим ты что хочешь донести? Я это послушаю. Просто интересно, я знаю, что чеченцы об этом абсолютно не знают. И по сей день готовы, вот нам угрожают здесь, если ты им Сахих Бухари рассказываешь, они начинают угрожать. Тогда другие времена были. Вот это 9 лет, да, Айши, этот, как его, был женат, это интерпретирует, да, как бы к педофилии, понимаешь? Тогда, как тебе объяснить? Ты сам знаешь, если ты этот хадис начал, ты об этом знаешь. Я тоже знаю, просто я тебе преподнести не смогу сейчас. Брат, вот ты зря тавсиры не пишешь. Я вот честно говорю, если ты тавсире писал бы на это вот Бухари эти, поясняющие, как это, я бы тебя реально читал бы, ты очень хорошо. А ты вот сам мусульманин ты сам, брат? Смотри, альхамдулилля, я считаю себя мусульманином. Типа считаешься, да, вот как бы? Нет, смотри, кто что считает, мне без разницы. Всевышний все видит, да? Вот, главное, что, я соблюдаю, пытаюсь соблюдать. Это вся жизнь испытания. Я вот это испытание... Ты намаз делаешь, надеюсь? Да. Красавчик, молодец. Просто смотри... А сколько раз в день намаз делаешь? Можно спросить? Нет, ты прикалываешься, что ли? Я же говорю, 5 раз намаз. 5 намазов в день. 5 намазов в день? Красавчик. 5 намазов в день и как бы там ночной намаз дополнительный. Там, что мне рассказывать? Или типа ты не шестой? Знаешь? Шестой а типа вот, намаз? Вот шестой, суру понимаешь? Фатиха, вы могли бы, вот у нас здесь жюри есть в эфире. Суру Фатиха, могли бы? Не, смотри. Ради Аллаха, брат, ради Аллаха, бисмилля. Послушай меня, я не для жюри здесь выступаю, я просто вот братьев увидел здесь, чеченцев, да? Вот, вы разговариваете. Мы когда сюда хорошие братья заходят, братья мусульмане, смотри, вот мне кажется, пытаем... по твоим вопросам провокация какая-то имеется. Нет, брат, зачем? Стафрла, брат. Я не пойму,
Суру Фатиха прочитать, это уже провокация, что ли? Мне не западло это прочитать, братуха. Я знаю все, что мне надо. Давай, прочти тогда, прочти. Тебя как зовут? Ибрахим, что ли? Да, Ибрахим. Ибрахим. Меня Марат зовут. Марат, приветствую. Вот сура Фатиха, вот интересно. Аль-Фатиха я знаю. По-братски, давай не будем. Почему не будем? Это же хорошо. Здесь как раз джинны разбегутся немного, зарядка там будет. Не, смотри, ты этим вот этого нациста не, в смысле, не уберешь, который с тобой здесь разговаривал. Ты этого не уберешь. Просто я проходил мимо, да, решил заскочить вот к братьям чеченцам. Ты красавчик, что пришел, мы тебе очень рады. Да, просто Красавчик. Ибрахим, как бы я знаю все, для себя я знаю, я не привык там читать для кого-то, да, в эфире. Я в первый раз в эфире. С этого начнем. И я не собираюсь ни для кого читать либо что-то, либо. Я для себя читаю, это мне хватит. Фиг его, всем известно, да, конечно, я хочу тебе донести, я не собираюсь ни для кого здесь ничто читать. Тут просто у нас есть кефиры, которые косят под мусульман. Поэтому мы хотели их вычислить, если бы ты... Да, это проверка. Они приходят, говорят, что мы мусульмане, мы молимся. Давай шуй. Ахмад, сила, Аллаху Акбар, Россия, мощь. Ахмад, сила. Не, представь, вот тут Фатиха читают, он зашел... Мощь. За это ты Ох ты, вылетел. За этот Урус Мартан ты получишь, короче. За Ахмад сила. Россия это мощь. Ты ошиблась, солдатка. Ты, короче, за это можешь получить. Смотри там, аккуратнее. Прочти еще раз. Человек, видишь, вот некультурный, все сбил тебя. По-братски еще раз прочти. Ну ты как по началу у тебя очень хороший. Не, он неплохо так прочел, я то, что слышал. Вроде да, хорошо прошел. Это вот сразу джин вот этого, который сюда, Рахмат сила, который кричал. Все, сегодня больше не читай. Сразу у него джинны там начали суетиться, и он заскочил и видел Рахмат сила, Рахмат сила. Аллах, Богу Ибрагим. Гуэлэр, а? Слушай, Аллах, Бог, Аллах, Рахмат силой. Походу, да, и вы походу. Ну давай поднимем еще он пускай еще. Смотри, пока не говори, я просто объясню чуть-чуть. Мы не кровожадные. Вот кто из Сурсада сюда заходит и хочет себе звезды набить, да, там как-то прошныриться перед своим начальством, мы это тоже позволяем. Поэтому можешь еще пару раз Рахмат силу сказать. Только ты, если Урус Мартан скажешь мощь, а не Россия мощь, вот там опасно, звезду можешь не получить. Да. Вы что, Мегисан? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, брат Машул. Просто... Арбой, будет хоть что? Саумаларсан, сахайхтакет хайшун, садейхеннер, по-любому, хербок чуанах. Цацера вала, цацера болок, чухоши, и шею, и политики, чухуаху, ашкулок, чуадукна. Ты Путин, алишият, Мо, сон орти, элчта хотело, хунисос элч. Не, хотело са, ана ахсон та. цера дольбош, огондоеш та, чуе. хау ишрир шуй. الله ياخذ عباشك وعمله حينا الله ياخذ عباشك اقصر غلغاي الله خويتون عباشك عيدين نعل تخورون
ولا خويران تحوس لغة أحكى أخماتي Noel, осуждаю, плюс 30. Диккентентер, камеалдос, диккентентер, дикер. Владимир Владимирович, Аллах. Астафирулlah, астафирулlah, астафирулlah. Короче, вот так у нас получается. Так, кто у нас еще? Нормально. Вот Прага, Прага. Доброй ночи уже, наверное. Доброй ночи, да. Здравствуйте. Приветствую. Я даже не понял особо, что вы тут обсуждаете сейчас на тему. Не хочу сбивать. Ну, у Я нас так понял. темы разные. Как бы Ну, вы импровизация, скажем. за религию последнюю минуту, я так понял, говорили. Да, часто вот за религию мы говорим, потому что, ну, мы так как бы, я вот автор канала «Чеченец», и мои друзья здесь и чеченцы, и вот у нас и других национальностей, евреи есть друзья, потом там с Украины есть, ну, короче, разные у нас Ну да, смотри, я вижу, да, русскоязык, да. Да. Я вижу то, что у тебя там и флаг есть, и украинский, я так понимаю, ищкерский, да, справа снизу. Да. Я такой человек просто, я не обращаю внимания, кто там под каким флагом, там, какая религия и так далее. Я на человека всегда смотрю, то есть адекватный, неадекватный, там, я ни на кого никогда не кидаюсь, там, я абсолютно в этом плане космополит. Вот. Как бы ты там, вот можешь посмотреть даже на мою аватарку, да, увидеть, ты можешь сразу какую-то агрессию, это может тебя вызвать, может не вызвать. То есть все зависит от того, какое у тебя восприятие. Можно Сейчас мир... Смотри, 9 лет ребенку и 53 года. Адекватно человек будет спать 9-летнего ребенка? Ты сейчас говоришь за вот этот за хадис, да, то, что... Я правильно понял? Просто тебя спрашиваю, твое мнение. Ты же адекватно что говоришь? Ну хорошо, я выскажу, да, потому что сейчас очень часто об этом слышу, но везде сейчас эта тема поднимается. Вот. Я просто из уважения к своим друзьям, которые у меня есть среди мусульман и так далее, которые не являются там никакими маньяками. Ты им хочешь сказать, что это нормально, да? Нет, я хочу сказать, что я не могу себе позволить высказываться против религии. Из-за того, что твои друзья мусульмане, ты не можешь сказать, что спать 9-летним ребенком. Нет, это не... Подожди, мы не можем здесь людей там вынуждать, принуждать к чему-то. Если он хочет, он может как бы прокомментировать это, если нет, то нет. Как здесь принуждать не вариант. Мы берем просто любого человека, мусульманина, да, там 99,9, ну там 100% мусульман скажут, что нет, как бы это ненормально, мы к этому отношения не имеем и так далее. Но они не будут свою религию, своего бога при этом предавать там и так далее. То есть... Алло, 29. В Коране есть аяты, которые любому мусульманину дозволяют быть педофилом. Не то, что Мухаммед был педофилом. 65-я сура 4 аят, 33-я сура 49 аят. Более 30 сахих хадисов, в которые ясно и четко написано, что он был педофилом. Читай вслух. Из-за того, что мои друзья педофилы, я не хочу... Читай вслух, не воняй. Читай вслух этот аят. Накрой свою хлеборезку, ты там тоже опущенный. Нахрен пошел отсюда. Не из-за того, что мы... Подожди, этот Радмир, у него такой басистый голос, он бы Фатиха четко прочел бы. Чего вы его выкинули? Среди моих друзей нет педофилов, и это показатель. И Султан России зашел к нам сегодня в гости. Не Чечни, а России. Подтянули все. За какого-то аята, в том числе и чеченцы и так далее, есть друзья, очень хорошие люди. Которые оправдывают педофилию, да?
Никто не оправдывает педофилию. И эту всю тему Да, сейчас какого черта ты говоришь, что у тебя друзья там педофилию оправдывают, поэтому... вот такие люди, как ты, разгоняют эту тему сейчас и так Как он много. разгоняет нахрен? Я тебе Сахih Бухари хадисы приведу. Я ни хрена не разгоняю. Это у вас религия Подожди, написано. не агрессируй, не агрессируй. Вот смотри, Прага. Тут ситуация такая, что вот чеченский народ, он очень сильно пострадал от того, что вот эти идеологии на нас последние... Навязаны, да, ты к этому? Да. Поэтому мы здесь, эта тема нам очень важна, разъяснять своему обществу, скажем так, пока наши соотечественники, они еще, скажем так, не пересекли вот эту вот там, линию невозврата, скажем так, да. То есть вот пока еще мы можем что-то критиковать, пока еще мы можем как бы вот те, кто адекватные, да, просто нам очень важно показать, что там есть вот эта куча вещей, которые нам неприемлемы. И их нужно сразу здесь и сейчас разъяснить, потому что их затаивают, их потихоньку, скажем так, пытаются, как бы так, усыпляя общество по чуть-чуть, сразу не выдавая там большими порциями, вот так потихоньку усыпить общество, и потом, когда оно уже готовенькое, да, когда ты уже не можешь ничего критиковать, не можешь ничего осуждать там и так далее, ты вот как как раб такой, да, просто вот как тебе сказали, так и принимаешь, вот, чтобы вот кто осознал, мы идем к вот этому сейчас. И чтобы наши соотечественники пробужденные были, да, там, чтобы они понимали, что там находится в конце тоннеля, нам очень важно здесь и сейчас разъяснять вот такие вещи, о которых Вендетта говорит. А они там есть. Вот такая у нас тема. Ну, чеченцы — это очень древний народ, один из древнейших. И насколько я не знаю, когда они приняли ислам, по-моему, то ли 400 лет, я могу ошибаться, я не знаю, когда они приняли ислам, но я так понимаю, что это в исторической перспективе не так давно. Не принимали ислам. Никогда. Ну, Такой на территории ислам, который республики. сейчас выяснилось, мы не принимали никогда. Видите, Так, просто если мы начали будем, да, я рассказывать просто про не мусульманин. то настоящий есть, ислам здесь. да, и если мы начинаем именно сразу с этих хадисов набирать, они как люди воспринимают это? Что пытаешься раскачать, где-то их пытаешься подколоть чем-то, да, там спровоцировать. Человек, когда он Не уже в религии, он... подколоть, а рассказать, что реально там написано. Нам сказки рассказывали про ислам. Да, Чеченский народ про ислам нам рассказывали, тебе еще раз объясняю, сказки. Что там такие вот пророк такой был хороший, такой мягкий, там рабов поговорил отпускать, настаивал на этом, что он там показывал пример чего-то. Оказалось, что нет там такого, что это оказалось пустышка, что он был педофилом, был он рабовладельцем он был, и наоборот, ни одного раба никогда не отпускал. Мы вот сейчас рассказываем, узнали об этом, рассказываем своему народу. Никому, мы вам вокруг никому ничего не рассказываем. Мы рассказываем для своего народа реальную религию, которую нам не раскрывали. Да, это сейчас везде в интернете, все это по-разному люди на это реагируют. Кто-то Мы принимает никому не навязываем. Вы сидите, кто сидит в этой религии, сидите. Мы для Не, я не своего имею в народа. виду. Мы пытаемся спасти свой народ. Он не мусульманин, он просто у него знакомый. Да. Вот тема такая. А вот, кстати, вот эти знакомые, они тоже, я уверен, что они 99,9% они не в курсе вот этих всех прелестей, в кавычках, да? Поэтому это важно разъяснить, донести, чтобы были люди вооружены, да, чтобы прямо сейчас и здесь
мы это и покритиковали, это и осудили, и никогда в будущем никаким образом не дали, скажем так, чтобы наш народ усыпили, да, и потом вот это вот нам сделали так, чтобы мы это оправдывали или там хуже Нет, того вообще на самом следовали деле, да. этому. Глобально, я понимаю это тоже. То, что с Глобально Востока мы ничего понимать не должны. Мы Это не ной. ничего не... Мы говорим... Вот это вот круто. Да, подожди, Радмир, салям алейкум ва минута. 65 сура, 4 аят, или 33 сура, 49 аят. Это не ной, читай. Ола, хлеборезк нахрен, блядь. Тебя опущенным нужно держать постоянно. 65 сура, 4 аят, 33 сура, 49 аят дозволяет любому мусульманину быть официальным педофилом. Вообще не как Эпштейн, скрываясь на острове каком-то гребаном. Да. В нем, в первом аяте Аллах то не надо уже дать срок айда. Мне эти хадисы вообще плевать на эти хадисы. Тут самый главный мудаком во всем этом блядском цирке является сам Аллах, который прислал этот гребаных 2 аята. Тут у меня Мухаммед и я тоже так считал, что это только Мухаммеду дозволен, пока не наткнулся на эти 2 аята. Это религия педофилов, насильников, инцестников, да все, что ты хочешь, там есть. Ты инцест нету, говоришь? Давай открывай 50 аят сура Союзники, 33 сура, 37 аят. Это инцест. Не говори, что изнасилование не дозволял Аллах. Открываешь 24 аят. Tamam, ale neenimata sun raskama prata sun я это например, и да дохуй, да, и короче, шадул дин да дохуй. Так, ночи, так, мухумаши, ночи лета. Делах ты шербук, эцелсан, аршадек пален, делах ты шербук, ночи. Делу واحد عن كيبر تاع الله هو تحو الله تسوازو على الخينون الله هو نه سون صغير نين حالا شادلو ما إيمنا بيلهم بيور نيجي يعني شوارت بوصل الدنيا شوارت خز ديكا همش مدو خدو بوصل الدنيا تاع ديتا например угар خزنك دعاء تيش مخلر صبر دي بوصل تقف تيش مكشدو بوصل تقف تيش مكشدو بوصل تقف دوي بقى دوي قربا مك حقوتي يشم بويشو صين أولي كان تيش مي ودالمو بوصل الدنيا دوي بقى دوي قربا مك حقوتي يشم بويشو بوص مش تعقوشات إيش ستدور سخز ديستليتي شوي سغاسكم فعلا بوصل الدنيا تيشم بار بوصل الدنيا دوي بقى دوي قربا مك حقوتي تيشم بويشو Apple user هتسقيت هتوح كوبا خير بوصل هون بروستخا إس هون سونا قيتشا مسانا وين مخيتر بوصل دنا شادك نيستك بقدك ديكتك او نوخش مال ليلن دولتا وين امر مشكل دول هم نشتات اشتو ويندت استو دو يتوك دك دو وين هيز بيلغال ديل اس هوند الشا او تشوا دوي بامك يدوي قرب امك قربن شون يا كروتش سنا بالبيش والماخ بوتيغا بيش понимаешь? Ну, индийский хозяин, например, хурлатера, хитцалу артикток, егор, ой, ёрки, жимит, они бьют, они хую, просто ночи бусол зудрима бат, чуа. Отцол это гордо алгати сомой тал, мелдала и жужжат елс мне там, или мазмарга и хом штат дола, ой, вообще бьют до алхит сом бас. Он хала. هند أسبرست ويلو أصحين خورده لازم تلتو ويلج يجتي فوق دنيا شو حدا جبيقهم مغلون أسعوهم ديش أسع ديل دم إيش دار بريش دار كان كيبرهم بيقهم بوق دال أسع أدمي تاع كان دوتو ألج يتاع عطونا تاويلي شي قردش بيقهم بولقو دنيا شو حدا мичер дель он его направо налево лило мичер дель что не вообще направо налево лило
это бас хинс, например, hins свой доллар курс и хум дается, да? И делать просто так все умирает. Шадик дадол любой шейхик хадис ба хитба. Хакир уда куйш вообще. А нох чеват. Удер. Нох куйш масгина. Бог кашах волар иом да. Ти тежен да та куйш и вообще пагался да модель шо куйш то шо. Жужу да куйш. Мал пагал ich sag rot. Жужу да куйш шо. Ну hins gön. Хандик до хомертагу. قاعد пустыне حاول короче شو قير مدينة مسوق короче جوجر تيتون паники دول شو вообще حير مدل قير دل да hins gahan da бьёхом хлие шок хой да бьёхтагу. да при чем тут бьёхом ночью бьёх мцхалле шо خلّه вообще Айла Бичер доли утверждение, бичерели что вообще откуда вы это берете? جمال لعدين دوك جمال لعدين الدنيا تبع خندين ورا ميجا عاشو نوكتي تو عاشو حدانا ميلشتو دانا نوكتي تو عاشو مباوي نوكتي تو عو دانا نوكتي دو نوكتي شو عويخ شو خوردين دين دوك تعامى دات جمال لعدين سون خزق بايمر وقنا ودلش ديكم حدبورش ديك لا حيلص من يورو حيويتش نويكي ويتش نسيعو هو خلا هو جوجة تاخر هو باكل ديكا هو جالس من يود الآيت حديث قوليش خريج قوليش إيش وبشي إيه من ويلين يعني قوليش سون قوليش ونيا إيهم مش وبشي سون لا سون قوليش تكل سيوس سيدا نانين سيش وشن سي سيميان ديك خلر إيو سكوارت على شو دنيان جوا هسا حاسيميان ديك جالس من يود الآيت نوكتلا دوخل نيسا خزم ديك قدادو شوي ها آية دويد سميات ديك خلش بويرش ديك ليالش آية دويد يا حديث دويد يالس من يود دودي قرآن تا آية لا نومر ألا قد يشتاون إنتون قرآن مدقع تغاسون إنتو إيش تفسير شو مش تغاسون وده ما ده شو عتوق سام دويت دويت خزقسون خيل حدويت خزان ويداش نا خبرت ديك ليالش سل ليالش يالس من يود بار ده هينس بريميرنا هور عمل شاش ديندو ديكا كاري اني ماريا زود عني سيشيالس من يود التام الريت ديش يا شيالس من يود الري ديش يا ماري يا ميكشتو تابوسو بنا دودو مو ميكشتو Тридцать آية حديال سورة союзники 33 سورة 37 آية دل محمد شي ديش يوعطوا الشوق شي жизнь обладается. دير دوق حديال ديش خايم. Раска Мухтадова залишь вас так. Говорю, он дешь царя получается. ديش نقولون هنس هاينز هم ميشر خزون هم عاديشتك آية شور خيزوق دادي ونيش داخل يش مخا معملوا بيسيات آية سورة союзники دون انسست دي شي نيني شي دي شي Представьте, чур дуин аулнекш ашкалтуш. Поэмарс 33 сур 37 аят. Я ши приемник антер хаяхкана. Цун ши цун зудаен цун зуиш хилра аят дон. Ши дон. Вот этот представитель, вот Прада или что-то, он говорил, мусульмане, друзья, он не хочет им говорить, вот чеченец зашел, он не в курсе, что там в Коране написано. Да, я понял суть диалога. И он не хочет это принимать. Смотри, слушай. Вы знаете, что происходит? Вот это вот вы там, да это, короче, там неохота, там я стесняюсь, там вот этому он обидится, он там расстроится. А просто, послушай, это наступил век интернета. Информация вся всплывает. Ее раньше прятали. Рассказывали только хорошее оттуда, плохое оттуда не рассказывали. Сейчас твои друзья, там, твои какие-то знакомые, одноклассники, другие мусульмане мира всего, вот этот парень, который зашел, сейчас, каждую секунду, 24/7, ежедневно
со всех утюгов, блендеров, пылесосов, стиральных машин и так далее будут звучать эти аяты. Как он женился на 9-летней, как он женился на двоюродной, как можно замужних брать в плен, как можно рабынь делать сексуальных, Да, как есть можно такое, убивать да. невинных. Ты не перебивай, как можно ни за что убивать человека, осуждаю. Вот это все будет со всех утюгов, со всех аппаратов, со всего, что возможно, будет звучать. И никуда эти мусульмане от этого не денутся. И они уши закроют, глаза закроют, и некуда будет от этого деваться. Потому что это правда. Правда, она всплывет, она доберется до мозга каждого. Вам придется с этим жить. Вам придется перейти через эту депрессию, через этот стресс. Вы потом вылечитесь все. По-любому это придет, это время. Это неизбежно. Да, действительно. Или придется оправдывать, как пытаться оправдывать это. Или принять. Я только хотел вот задать вопрос, как вот реагирует. Зашел товарищ, я просто все это наглядно увидел, то, что на эмоциях просто спор пошел. Может, там чеченский не знаю, но я слышал там за аяты, не за аяты, он спорит. То есть, действительно, они принимать не хотят, потому что эта религия, она как догма уже идет. Любая религия, она как догма. И вы пытаетесь, когда донести даже вот эти аяты, да, как ты сказал, там век интернета, все стало известно, конечно, они не будут реагировать. Это будет очень тяжело донести. Я даже больше скажу, что они... просто. Они это... Придется вникать. Мы Они с той точки... заставим их, чтобы Думаешь, они что сами что они не прочитали. вникали? Да, Брат. ну, я думаю, что да, большинство просто об этом действительно не Тогда знают, не понимают. скажи, пожалуйста, почему кавказцы едут к арабам пить мочу верблюжью? Я считаю, что такие вот вещи, да, я знаю, о чем вы говорите, все это тоже как бы я не в вакууме сижу. Это сейчас идет уже, как это назвать, следующая фаза, да, распространения вот этого восточного уже коренного ислама, который уже перекрывает традиции. Вот вы слышали историю? Они просто не стараются вникнуть, понимаешь? Им это не интересно. Они потребители той информации, которую им дадут. Есть люди, которые, вот смотри, это как мужчина, который будет выбирать себе из 1000 женщин одну, или мужчина, который будет ждать, ну вот какая попадется, ту и возьму, понял? Потребительски. То есть вот что ему дали информацию, он ее проглотил, ему сказали, хорошо пить мочу, он поехал, выпил. Другой скажет, а с какого хера, я пойду проверю, для чего мне это, зачем это, проверю там вообще медицинское, да, какое-то исследование, вообще правда это или нет, понимаешь? Это и называется, этими отличаются люди, которые мыслят и нет. И я тебя понимаю, о чем ты говоришь, Прага. Люди, которые не в этой религии, чуть-чуть трудно, потому что когда у нас друзья, да, а есть ведь люди, которые называют себя как мусульмане, да, что они мусульмане, и они хорошие люди, то есть ты не можешь сказать, что все сейчас, кто называет себя мусульманами, все прям гадкие и плохие, это неправда. Но, скорее всего, эти люди, которые не глубоко в исламе и не глубоко понимают эту религию. И у меня тоже был этот барьер очень долго. Вот 3 года у меня был этот барьер, пока я поглубже не изучила и не поняла. И даже смотрю на, вот как еврейка, я смотрю на разницу на людей, которые в исламе и не в исламе. Та же национальность, тот же народ, живет в том же месте. Но если он в исламе, он по-любому какой-то нацист какой-то, там, не знаю, антисемит. Если он не в исламе, вдруг отношение совершенно другое, понимаешь? И я понимаю, что это исходит что-то из религии. Вот это вот ненависть к другим. Ну да, вы мою мысль, в принципе, изложили по поводу людей, как они себя ведут.
То, что не глубоко, как бы сказать, да, в религии. Ну вот у меня, мои друзья тоже знают, что я еврей по национальности, то есть никаких барьеров нету абсолютно. А когда начинаем мы вникать в это все глубоко, тут очень тонкая такая линия, тонкая грань, что мы хотим именно донести. Тонкой грани, никакой линии. Есть ислам и есть балаболы, которые ни ислама, ни хрена не придерживаются, а просто балаболят ходят, губные муджахиды. Но видишь, вот этот человек, он вообще не понял, что ты от него хотел. Он воспринял это так, как будто ты вот лично до него решил докопаться. Почитает, поймет. Вот поэтому и происходит так, что они думают, что ты лично ему враг. То есть ты не хочешь ему объяснить какие-то вещи, а кому-то тебе заплатили, да, грубо говоря. Пойдет, прочитает. Врагов у него там 140 миллионов, он там есть. Врагов ему искать не нужно. А почему 140 миллионов? Каким боком вообще россияне к этому? Это враг чеченского народа, который не дает свободу этой стране, нашей этой земле, нашему народу. И сейчас еще притащила этот пидорастический культ ислам. А вы считаете, что это Россия способствует распространению ислама на Кавказе? Кто строит мечети? После Кто Первой строит войны. мечети? Ну, в России, наверное, лоббисты есть, Какие лоббисты нахрен? которые оттуда и идут. Какие лоббисты? Ты думаешь, что без разрешения Путина и власти там что-то будет? Реально? Нет. Вот ваши каналы там новостные, там, я не знаю, ну, живешь ты в России, нет, неважно. Новостные каналы, вот эти вот мечети, которые строят. Вместо того, чтобы построить в Чечне 1600 мечетей, постройте школы. У них там школ на своем языке нету, люди теряют свой язык. Постройте школы, пусть они учатся на своем языке. В сельских местностях в 3 смены ходят в школу. В 3. Просто вдумайтесь. В 3 смены. Чеченский язык неделю, 2 часа максимум. Эти гребаные ублюдки строят там мечети на каждой улице. Медресе. Для 700 медресе. Там у нас 423, по-моему, населенных пункта, 1600 мечетей построено, еще строится, и 700 медресе. Для чего? Для оболванивания народа. Детство оболванивать начинают. Все правильно. Необразованный народ легче всего управлять им, тем более через религию. Но смотрите, давайте будем называть пропаганду, да, вот о которой мы говорим. Да, их давай, пропаганду. смотри, после Первой русско-чеченской войны в Питере печатали литературу по этому исламу, в Москве печатали литературу, в Махачкале, Казани, и завозили и раздавали бесплатно ее. Фурами завозили ее и завезли нам этот гребаный ислам, чистый ислам. Нам это сказочный был, нам эти муллы рассказывали сказки при советской власти. Так. А потом нам завезли настоящий ислам, который разрешает, если ты не в этой религии, тебя убивать, продавать, насиловать. На это настроили эту молодежь, на эти дела, завезли этих арабов, которые знали русский язык уже. Все эти арабы это были бывшие, как сказать, Патриса Лумумба в Москве есть такой университет, которые прошли через этот университет, эти арабы. Вот их завезли туда с деньгами, и они вот с этой молодежью делали, что хотели. Которые попадали в настоящую религию, которая позволяет тебя, если ты не из них, тебя можно убить, тебя можно продать, тебя можно, короче говоря, в зиндане держать, в тюрьме держать, тебя тут продавать, покупать, убивать можно. Вот это завезли нам, настоящий ислам. Чтоб ты знал, литературу печатали, там же в этих книгах написано, где написано в Питере, в Москве, еще раз повторяю, Казани, в Махачкале. Кто это завез нам?
Да, вы заметили, что вообще в инфополе, в пропагандистском, по-другому все вообще говорится, что наоборот, вас там свои языки учат, что все вам дают. Ну, я По имею в виду не ушам только едут. По ушам вообще все. едут. 2 часа в неделю Так чеченский это, язык. И то ты не надо ничего, ни экзамен, ничего сдавать не надо. Просто там отметили, что ты ходил, посещал. Все там. ЮНЕСКО не просто так занесла чеченский язык исчезающий. Хотя это один из древнейших языков. это чтобы у вас самобытности просто не было, делается, скорее всего. Просто нас оттуда вытащить, а потом забирают Культуру. Да. культуру, забирают, этот ислам забирает. И национальную идентичность убирает, размывает, а потом тебя можно отправить. И на Украину можно тебя воевать отправить, и в Сирию тебя можно отправить. Это использовать, называется использовать. Ни одного завода не восстановлено после 2 войн. Ни одного цеха никакого нет, он не сделал. Даже кондитерских цехов. Там люди приезжают со своими, хотят построить, не дают работать. Приходят тебе, говорят, кроме того, что ты платишь налоги, ты должен 50 на 50. Если ты отказываешь, у тебя все забирают. Вот, например, в Краснодарском крае, там, оттуда кондитерку возят. Представь, ни одного кондитерского цеха там нету, получается. Построй тот же кондитерский цех. Людям работа будет. Я не говорю там о крупных 3 нефтеперерабатывающих завода, 1 газоперерабатывающий завод был в Чечне. Разрушили на металлолом разборе, ни один не восстановлен. Для чего? Почему? Чтобы в любой момент можно было раз перекрыть, у тебя уже ни работы, ничего нету. Ты никуда не можешь, ничего, там жить не сможешь. Поставляет народ в зависимости постоянно. Да. Самостоятельности. У русских то же самое, все, только уже очень давно. Так Вот ни у нас... один русский не встает что-то, почему-то там, я скажу, когда взорвали 4 дома Путина, когда приводили к власти, взорвали 4 дома, свалили на чеченцев, хотя Патрушев занимался этим, в Рязани они попались. После этого дома взрываться перестали. Всем дали денег, у кого там кто погиб, сделали виновных чеченцев и напали на Чечню. Также Путин пришел. И кто вышел? Кто-то сказал, слово кто-то сказал, на это попытались на НТВ что-то сказать. Их тоже потихоньку, эту организацию, как бы телевидение забрали у Гусинского, и все, на этом все закончилось. Свобода слова. но вы видите, да, то, что у русских даже республики сейчас своей нет уже очень много лет. Я Уже. понимаю, нету, но у вас 140 миллионов, вы там основные. А что мы там можем сделать? У них своей идентичности даже нет. Вот смотрите, я себя... Так нету, на нас кто нападает, кто нас убивает? Я еще раз объясняю. 4 дома взорвали, сделали виновных чеченцев. И все русские побежали, вот нас бьют, нас убивают, побежали в Чечню, там, убивать чеченцев. Убили 180 тысяч. И потом вы говорите, да нет, у нас даже республики. Нет у вас ни республик, ничего. Путин встает, спрашивает у ребенка, где заканчивается граница России? И что он говорит? Он заканчивается, он там, между Америкой и Россией, там перешейке. Нету, говорит, границ нету у нас. Да, Объясняет смешно. он. Ну, а Да, ты говоришь, у русских границы нету. Нету границы. Захватить, поработить, как это даже Басаев говорил, говорит, по шею сидят в говне, говорит, и говорит, ты пытаешься его вытащить, он говорит, нет, не надо, он пытается тебя обратно, тебя в говно это затащить. Зачем вы этим занимаетесь? А вы им не объясните, потому что у них нету идентичности своей, у них нету на что опереться, понимаете? Они себя считают ядром. Как воевать, у вас есть идентичность. Вот чеченцев надо поубивать, и вот у вас идентичность. Там и русские были, там половина почти Грозного были русские. Разбомбили всех, вы все молчите. Это чеченцы поубивали. У нас градов не было, самолетов не было.
Автоустановок не было. И всего, что можно было, разбомбили все, в хлам раздолбали Грозный, поубивали и русскоязычных, которые там жили, старики в основном, молодежь уехала. Их всех поубивали, и сидите, и вы радуетесь тому, что вот надо убить чеченцев. Нас всего 1 миллион, из 1 миллиона 300 тысяч убили за 2 войны. Из них 42 тысячи детей. Нет, никто не вышел, получается. Вторая война, я тебе говорю, тут взяли. Первая война, ни за что там. Мы разрешили, возьмите, как при Горбачеве, автономные республики перевели к союзной. Мы по закону вышли из этого Советского Союза, провозгласили свою свободу, провозгласили свое государство. Нет, вы должны залезть обратно под коврик и сидеть под дверью. Нет, мы свободу. Мы можем подписать договор как 2 государства. Нам дали возможность, мы провозгласили свою государственность. Горбачев тогда разрешил. По закону мы не входили никогда ни в Россию, Российскую империю, в Советский Союз мы не входили. Нас туда затянули. Мы могли бы просто сказать, мы вас знать не знаем, мы никуда к вам не входили. Но по закону, по букве закона вышли оттуда. Нет, вы должны войти в состав России. Хорошо, мы не хотим, говорит, нам войну объявили. С Жухаром не встречались, не захотели Ельцин встречаться. Устроили войну первую. Все раздолбали. Мы все вам компенсируем, мы все вам делаем, лишь бы там на Запад никуда не обращайтесь. Обманули, вторую войну сделали. Напечатали литературу эту. Ваххабист завезли к нам его. Он и эти эмиссаров этих зеленых заслали. С Патрисом Лумумбы арабов завезли. Мы их не приглашали, привезли. Россия как могла их запустить? Не проверив ничего, никого там муха не пролетит, получается. Их запустили, которые свободно говорили на русском языке. С чемоданами денег. И вот что устроили, получается. Убили 300 тысяч, и сидят, как мы ничего не можем. Он идет, война с Украиной, убивают людей, города разрушают. Как и Чечню там, получается, разрушили. Зачем? Почему не выходит никто? 25 лет у вас там, получается, сидит товарищ один, но там 5 лет один там, его помощник сидел, грел стул, как бы официально, чтобы он не остыл. Но ничего не сделал, получается. А сейчас сидит, угрожает, всему Западу угрожает. Мы сейчас ядерную бомбу запустим, мы там ядерная держава. И вы все сидите, молчите. У вас большинство, у вас где-то из 140 миллионов, пускай там 90 миллионов выше получается. Почему никто не выходит? Вам уже закрыли все краники, что вышел, просто с пустым листом вышел, встал с листом тебя сразу, тебе срок дают, сажают. Вот до чего вы дожили. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته والصلاة Чё сидите, болтаете, капли из спермы? Чё Тут болтаете? позу намаз ставим. Капли из спермы, молчите. Абдулла. Молчите. Вы Пришел к нам. капли из спермы всего лишь. Да, Скоро ну ты иди ты сперма там, иди старики, Айша штаны свои отдай, пускай Айша тебе-то старые ногтем пердуны, сидите тут, соскребет твою болтаете. сперму. Иди молись дальше. Абдулла, астматик. Ты кого ты тут называешь старым? Сидишь, еле дышишь, блин. Иди спортом займись, давай. Хватит бухать и жрать, что попало. Или хотя бы женись на 9-летней девочке. Как ваш пророк. Старый, говорит, еле дышит, блин. Иди спортом занимайся. Как мой друг говорит, придурок, осколок унитаза. А там, Ибрагим, ты тут? Там кто-то хотел подняться, долго писал. Но у него приватный аккаунт, я его не вижу.
Так, вроде пока никого, вот наш Там был какой-то парень, единомышленник. который очень много писал, хотел подняться очень. Вот, незаконно называется его аккаунт. Этот, который сейчас нашел? заходил, про эти... Нет, Абдулла, который черный вот этот. Да, вот этот, про... Как ее, короче, про человеческие эти рассказывал здесь, анатомию. Вот уже за такой длинный срок, да, вот там несколько месяцев уже здесь в ТикТоке, вот так больше ничего не научился ничему, да, вот постоянно заходит и одно и то же вот это. Извращенное вот это, там у него в голове что-то сидит и опять повторяет. Если кто-то хочет зайти там, я могу выйти там, освободить место без проблем. Есть же место свободное. Есть, да? Кто там был кто-то? Итон или Итон? Джайда. Фараон какой-то Джайда был, Итон. закончились. Спасибо большое за такой диалог. Честно скажу, было очень интересно послушать. Я много выводов для себя тоже сделал. Вот, знаете, я даже скажу, я, может, себя не ассоциирую именно с русской национальностью, но у меня вот русский паспорт, да, там российский, я россиянин, там и так далее, там вооруженные силы. Я никогда не подниму там автомат против, вот скажут мне против вас пойти, там, людей, которые, да, с такими идеями идут, как бы они их не извращали. Я просто буду понимать, о чем вообще идет речь на самом деле, о чем говорят люди. Если бы изначально в Чечне, как и в других регионах, Россия давала бы развиваться заводам, давала бы развиваться производством, реально образованию, язык бы там не запрещала, как вы сказали, 2 часа в день, да, там, в неделю на язык. Если бы просто давали бы развиваться блага какие-то, это потому что не только у вас происходит, а везде я это вижу. И все молчат. Русские молчат, 140 миллионов там, да, ну, большинство из них там русские, да, русская национальность. Они ничего не говорят. У них уже из древних времен даже своей республики нет. Они опираются только на вот эти вот расширения границ. Они считают все, что находится в границах Российской Федерации, да, вот нынешней, это все русское. Включая вас, включая всех. И это считается как что-то само собой разумеющееся. Люди даже не вникают в историю, в культуру, в то, что может вообще произойти, когда вы народы угнетаете, не даете им развиваться, не даете им право выбора. Откуда берется вот это сепаратизм, да, так называемый? Почему люди хотят уйти? От хорошей жизни никто не бежит. Кто-то Да можно возьми вот бесконечно... сейчас вот даже, смотри, извини, вот смотри, вот Сибирь, сейчас в последнее время там Иркутск, там люди пытаются что-то делать. Там и русские, там все национальности, кто там проживает, они там какие-то сельским хозяйством выжить пытаются. Приперлись, вот, скотину позабирали, никто никаких бумаг не дает, позабирали скотину, ее уничтожили. Люди остались ни с чем, ни компенсации, ничего, за что непонятно. Выяснилось, оказывается, это программа у них такая, забрать у людей, согнать людей в город туда загнать, а здесь вот должны агрофирмы какие-то большие быть. Завезли эту, как ее, прививки, которые там на Западе, какая-то тещина фирма, там находятся прививки, заражения там, чтобы заразить твою скотину. Как бы приезжают делать прививки, тебе сделали прививки, твоя скотина больная получается. Никаких компенсаций, ничего. Тут они сами заразили тебя, получается. Большие это агрохолдинги, связанные с Министерством сельского хозяйства. Представьте, это по прививкам этот разделили, как не в одно министерство входит. Это отдельно, то отдельно получается. Закупили за бюджетные деньги эти прививки, заражения, не то, что они не должны были бы там, ну как прививка делается, чтобы твоя скотина не злила, а там добавлено больше, чтобы твоя скотина заразилась. Представь эту картину. На государственные деньги
купили прививки сделали тебе, и потом твоя скотина больная, тебе даже ничего не приходит, даже анализы не берут. Приезжают, забили твою скотину, ее сожгли, типа сожгли эту скотину где-то. И люди нищие стали. А налоги тебе платить надо, кто-то понабирал в банках кредиты. И все молчат, Этот сдвигает, кто это прививки делал, там все это тещину фирму за границей открыл. И он сбегает за границу, и все, нам это дело закрывается. Никто ничего не делает. Это и министр сельского хозяйства она там, сына Патрушева, там, неофициально его жена, они эти бабки делят, получается, с бюджета, типа выделенные. Все об этом знают, и что дальше? Путин, помоги с плакатами. Вот, становятся мы. Путин, помоги мне. Это по всей России это идет, получается. И все молчат об этом. Смотри, Прада, у тебя вот такое стремление разобраться, такое хорошее. Одобряем. Но смотри, вот там ключевое у тебя глагол «разрешили». То есть, знаешь, вот как получается, Россия, короче, как бы разрешила или не разрешила. Понимаешь, как это получается? Вот народ живет, да, и какой-то другой народ ему там разрешает, не разрешает, позволяет, не позволяет. Понимаешь, насколько это ненормально? Насколько это вообще как-то вот противоестественно? То есть народ должен сам решать, как ему там, что делать, какие уроки, какие заводы, там, чего там делать, куда стремиться, куда развиваться. А тут получается, вот Россия, если бы разрешала, если бы не разрешала. Понимаете, насколько глубоко это засело в головах россиян, и в твоей в том числе, я не обвиняю тебя ни в коем случае. Насколько это глубоко засело, вы даже не можете сообразить, что это ненормально другому народу разрешать что-то или не разрешать. Чеченский народ, это же не сирота, не бездомный, не где-то не в капусте нашли, не на улице нашли. Это же мы не рабы какие-то чьи-то. Знаете, как это? Вот это настолько это имперское въелось, вот это весь этот русское, вот это вот на этой всей территории въелось, в том числе это въелось даже колонизированным народом, тем же якутам, этим, и там, другим, там, башкирам. У них даже в голове вот это русское имперство, хотя сами они не русские. Это насколько это все это так далеко зашло, это уже даже не политика, это даже уже не какая-то идеология, это просто уже какая-то болезнь, последняя стадия, понимаете? Понимаешь, это вот на теле последняя стадия какая-то болезни. Это не какая-то политика, которую ведет Путин там или что-то. Это уже просто само, вот этот народ на этой территории, он уже полностью, он все больной, полностью последней стадии. Он не понимает, что такое нормально, что такое ненормально. Что такое античеловечная человечность. Что такое морально и аморально. Черное и белое. Я с тобой не соглашусь, Зеро. Знаешь почему? У меня выходило на другой платформе, не здесь, общаться с ребятами с России, с русскими. Очень умные ребята, достойные, здравомыслящие. Просто там, если кто-то выходит с критикой, они понимают, что это чревато последствиями, понимаешь? И они понимают это. Так же, как в Чечне люди понимают, что не могут выйти против. То есть... Нет, ну вот это разрешили, это ничем не грозит. Потому что их приучили к этой диктатуре, понимаешь? Приучили к этой диктатуре. Чуть вы не поняли, вот разрешили это слово, не разрешили, ничем им не грозит, это ничем не опасно. Просто в головах это сидит, вот мы разрешили, не разрешили какому-то другому народу что-то делать, что-то не делать. Это въевшаяся ситуация. Я в России многих местах по годам жил где-то 2, где 3, где 5. По годам жил где-то 2, где 3, где 5. Коммуницировал со всеми, там, с разными там, слоями населения, и с питерской интеллигенцией, и Зеро, ты знаешь, и со всеми. Я знаю, что в головах, я знаю, что голова, вот мы разрешили, мы принесли цивилизацию. Это сидит в голове
Даже самый, который уже продвинутый, образованный, который вроде бы разобрался во всей этой политике, даже у него все равно до конца это не смывается из мозгов. Это время, много времени. Всех приветствую. Всех приветствую еще раз. Привет, Мартин, привет. Дай ему договорить. Извините, В принципе, я просто чуть-чуть пояснил еще. можно я тоже скажу по этому поводу? Ну, в 17-18 году, ну, точнее, в 17-18 век, да, когда был, ну, 1700-800 года, тогда, еще когда формировались государства, ну, вот эти признания всех границ, вся эта тема, и армяне, грузины, в то время мы подали в этот мировой этот, и все. А вы не с нами и не с ними, вы отдельно себе находились, чеченцы, спокойненько, пока не попали под этот чужой этот, ну как сказать, крыло. Вы пока ждали, чего ждали. Ну вот и дождались, да. Это что? Крыло чужое. Ну, что? Что это за крыло чужое? Ну, ты не знаешь, под каким крылом вы сейчас? Под каким мы крылом? Российская Федерация. Ну, а мы сами туда захотели, да? Это уже другой момент. Что это уже? Смотри, я объясняю. В то время мы тоже 400 были... лет кто воюет против этого крыла? Смотри, мы тоже были в Российской империи. И грузины были. Правильно? А как Ну, так? 400 лет кто сопротивляется этому крылу? Ну, Ну, как зачем? будто, брат, давайте будем под крылом вот этих террористов русских, давайте под крыло пойдем к ним. Как будто вот дружно все за ручку взялись и пошли сами под русский сапог, можно подумать. Ну, как сказать-то, не знаю, просто. Смотри, брат. Нет, подожди, вот вы заходите, вот, я не знаю, грузины, казахи, ингуши, дагестанцы, меня уже, вообще, вот интересно, вот вы все заходите толпами, узбеки, таджики, кто только сюда в чеченские сайты не заходит. И все вы какие-то делаете утверждения. Нет, чтобы зайти и спросить, так, чеченцы, как ваши дела? Что у вас там с государством? Какие у вас проблемы? Что у вас там? Вас оккупировали, вас там истязают, вас геноцидят. Никто не приходит с этими вопросами. Вы там приходите, так, короче, вы такие, вы сякие, вы против украинцев. брат, мы... Замолчи свой рот, замолчи рот. Нормально разговариваем. Вы идете, почему вы идете? Нет, они не спрашивают, вы идете, вы убиваете украинцев? Не интересуются, они сразу, так, вы почему украинцев убиваете? Вы почему там вот это? Вы почему с исламом воюете? Почему вы вот это с Аллахом воюете? Вот это вот у вас вот эти вопросы. Мы эти вопросы уже обсудили. У вас всех эти вопросы вот эти вот возникают. Никто не приходит. Чем вам помочь? Что вам нужно? Какие у вас беды? Какие у вас проблемы? Какие утверждения? Вы хотя бы зайдите, хотя бы по-человечески, поинтересуйтесь. Вот что у вас происходит? Нет, вы приходите, вы под крыло ушли, вы украинцев убиваете, вы кого-то убиваете, что-то делаете. Идите своими делами, занимайтесь. Что вам делать до чеченского народа вообще? Если вы не хотите помогать, отстаньте, идите своими делами занимайтесь. У нас свои разборки с Россией и с этим исламом. А чем помочь тебе? Вот как чем я могу тебе вот помочь? Если надо... вот с этого Нет, надо... ты мне скажи, чем помочь. Я не говорю, что... Вот, не надо повышать голос. Вот с этого надо было начинать. А теперь сиди, заткнись. Смотри, мы... Поинтересуйся, не перебивай меня. Заткнись, поинтересуйся, подлистай, послушай несколько чеченских с чатов разных.
Потом, когда у тебя голова порядок придет, потом будешь уже спрашивать. А теперь, когда тебе объяснили чуть-чуть, ты начал там чем помочь. Не Смотри, надо мы мне твоя помощь. Не Мы надо каждый мне день ничего общаемся объяснять. здесь. Слушай, эти темы мы уже обсудили. Нет, ты зашел, начал утверждать. Вы под крыло ушли. Ну, я вы говорю это сделали. факт. Это Вы то, что если украинцев ты не убиваете. понял, Вы ислам оскорбляете. Да надоели вы уже все. если ты это не понял, что я сказал до конца, ну это... Все понял, все свое нутро ты вытащил, я понял. Смотри, ты из Грузии сказал ты, да? Когда вот это основная там, или как фаза в 22-м году, Украина, Россия, там, проблемы начались, там, война эта началась, все рванули, чтобы тебя не забрали в армию, кто через Грузию, кто через Казахстан, там, начали соскакивать. И чеченцы тоже решили через Грузию там соскочить с этой, не попасть в эту Месиловку, убивать чеченцев не хотят, рванули туда, всех остальных пропускали в Грузию, а чеченцев не пускали туда. Тебе вот вопрос, тебе простой смотри. пример. Вот тебе Хорошо. простой пример. Вы ничего не видели, получается, в Грузии там. Нет, Смотри, сказать, вопрос. почему чеченцев не пускаете? Всех остальных запускаете в Грузию, чеченцев, которые не хотят Он не воевать, с Грузии, вы не ребят, пускаете. он армянин, он не с Грузии. Можно вопрос тебе задам? Вот тебе Ты вопрос сказал, задам. что ты из Грузии там, получается. Нет, я тебе не говорю, объясняю, что я с почему. Грузии. Даже вот грузины вроде бы находятся рядом, знают, как мы туда попали, где мы находимся. Вот помоги вот это вот здесь вопрос решить, там, пропусти этих чеченцев, кто в Европу хочет убежать, не хотят воевать. Почему Смотри, там на можно границе вопрос? всех остальных пропускали, чеченцев не пропускали? Можно тебе вопрос один? Знаешь, была такая Горская республика. В нее входила Грузия, Армения, Азербайджан. Это три. Горская республика. Это сказки Горская СССР. республика была на Северном До Кавказе. СССР, Туда до входила появления. Осетия, Чечня, Дагестан, это Горская республика называлась, была тогда. Да, да. Подожди. Это Северный Кавказ. Нет, смотри, было и в Южном Кавказе, у нас тоже была Горская республика. Мы были вместе, грузины, азербайджанцы, армяне. Но она недолго просуществовала, потом пошли темы дележки. Республика, по-моему. Что? Закавказская республика Да, называлась. Закавказская, правильно, да, правильно. Вот, в то время, например, еще когда формировались... Там была Армения, Азербайджан, Грузия, да. Да. Вот когда мы вот в то время объединились, почему вы не соединились с нами, например? Вот. Северный Кавказ не Кто относился давал? туда. Кто давал эти названия? Ну, Так, большевики друзья, дали? друзья, у нас сейчас немного бардак. Я как понимаю, Мартин немного не понимает там исторический момент. Потом Люехуг к нему как к грузину там обращается. Но хотя то, что Люехуг говорил, это тоже правильно, потому что грузины тоже не должны были чеченцев не пропускать, а там русских пропускать, которые бегут от вот этого, от мобилизации и так далее. Ну, короче, такая тема, темы, которые можно развивать. Я просто хотел уже отключиться, поэтому как бы... Да, ну, не знаю, что сказать, ну ладно. Встрял в вашу дискуссию и, короче, не знаю, очень неудобно этот ТикТок остается, да, вот если бы как в телеге я бы мог бы просто выйти и эфир оставить включенным, вот так бы было бы супер. А можешь оставить на модераторов? Но потом выключится автоматически через, может, 40 минут, может, 20. Так разве можно? Да, вот Стелла, если да, она может следить за порядком. Там, или кто-то там еще. Просто может выключиться, если ты не будешь там... Ну, придет там, как мозаика, ее надо сделать, нажать там, что ты на месте. Типа, если нет, он через какое-то время выключается автоматически. Нет, так оно не сработает. Так, друзья, всех благодарю. Чуть-чуть у нас сегодня эмоционально такое было. Все равно всех вызываю. Короче, к более такому
спокойствию, да, там во время общения, дискуссий, даже если какие-то противоположные, скажем так, я не знаю, стороны конфликтные, даже какие-то две стороны дискутируют. Тем не менее, вот здесь в интернете мы можем всё равно лучше договариваться как-то. Всем этим матершинникам, как обычно, амин, обратно за подарки. Огромная благодарность. И всем, кто тапал, участвовал, тоже огромная благодарность. И прощаюсь со всеми чеченским традиционным прощанием. Машойл. Оставайтесь свободными. Живите свободными. Будьте свободны. За эфир. Спокойной ночи, Ибрагим. Спокойной ночи, всем хорошего вечера. Всем всего хорошего, спокойной ночи. Машу,